Начать по такую передачу? Да. Это реально, ну почему так? Ну, здравствуйте, дорогие зрители. Сегодня мы будем ставить на то-то. Все, ладно. Дальше сидеть там и науку рэпа. Все. Вы сказал, не здоровый пользователя. Все, трансляция пошла. Все пошло. Здравствуйте, дорогие зрители. Мы транслируем матч Мордовия-Локомотив. Наша ставка — победа Локомотива. Внимательно смотрите эту трансляцию, внимательно следите за нашими ставками. Ставки будут, возможно, будут изменения. Победа Локомотива. Где сейчас можем смотреть, сколько у нас это? Да. Что это? Да? А вот сколько можно еще? Нет, наверное, пароль проблема. Работает? Да, работает. На, поставь поближе. Лучше. Это, ну что, как? Кто ведет? Мирай? Да, Марай. Марай ведет, да? 2-0. 1 и 2-0. Так, что Локомотив ставит? Поставили? Победа. Я победа. Еще может первый тайм. Иди сюда. Зак, иди ко мне, Зак. Я уже сказал, победа Локомотив. Поставил? Да. Везде нагрузил? Ну вот сейчас Иди. будет. Нет, опять. Иди сюда, Зак, иди сюда. Зак. На место. Так. Ставим. Большой Локомотив, посмотрим. Вот этот Локомотив, это и вот кусочек, и вот ничья. Посмотрим. Первый тайм. Справа Локомотив, слева. Иди сюда. Слева Мордовия. Первый тайм, давай. Зак, иди сюда. Да? Знаешь, как будет? Зак! Отлично. Ты угадался, молодец, молодец. Есть? Зак! Смотри. Вот, знаешь, как собака? Просто так еще не берется. Знаешь, какой хитрый? Был момент, можно было говорить, второй пас сказал, это сделал, Да я пришел, почему проиграл, я здесь был. 1-8. надо было поставить. Я Леша мне звонил, я проспал. Телефон мой лежал, у нас это возможно. Видишь? Вот я сейчас нашел сегодня. Зак! Представляешь, да? Хочешь угадывать? Он сейчас придет. Момент поставил, да? Вот туда, да? Трёх, 5 7. Марафон 1.92. Как раз. Так, Леша, момент. Что он разговаривал? Говори, Леша, я просто телефон там просто я был лежал, там я это. Вы поставили, поставили, Сами сказали.
Мы сейчас в течение матча будем в чате писать. Что печенье? Хорошо, ладно, я понял, каждый из них. Какая ты сказать, сначала понимаешь. Да, пока, да. Давай, Ничего сажал. Ничего сажал. ничего съел? Да. Точно ничего? Точно ничего. Ничего, да? Да, ничего. Поставь, например, ничего. Ничего, да? Да. Все, сейчас мы тут на знак оставим. Все. Поставь, ставь, не бойся. А что, он брал ничего или? Ничего сожрал, ничего. Первый матч что? На матч или на первый Не, тайм? на первый тайм пока ничего не поставь. Первый тайм. Иди ко мне. Так, тебя сейчас в телевидении смотри, покажет, тебе в телевидении покажет. Так, ты ничего посмотрим. Вот что мне телевидение показало, все полностью. Да у меня покажет телевидение все. Тебе телевидение, как ты берешь, как завтра надо берет ничего. Хочешь так посмотреть? Иди, Зак, я тебя покажу. Иди, Зак, иди. Иди сюда. Заходи. Заходи сюда, я тебя покажу. Я знаю, я вам покажу. Саша? Я вот прикольно, надо еще программу собаку, все угадывать. Вот здесь А надо сказать там. Собаку угадал, ничего. собаку на зенит угадал. Что, собака? Победу зенит 100%. Зенит. Не поставить. Красили на то, что... Что передай, что дает еще ничей? Смотри, надо посмотреть, передай. Победу локомотив хороший. Погода хорошая, сейчас. Погода не может передать. А? Да, опять весь. Хороший скорость была. Не сел, кстати. Так и не помню. Не помню. Ну, сюда не конечно, да. Ничего. Ты знаешь, в принципе, мяса нет. Не чувствуешь. Ну, совсем. Поставил. На всех? На трех, да? И по Залы меньше тоже надо брать. Что было, блядь? Или локомотив индивидуальный больше 4,5. Ну, локомотив может попадать больше. Или победу по 1,70. Давай победу по угловым. Победу по угловым. Победа чистая, да? Да, сказал тебе, да. Сколько тебе? Чего? Ты не умеешь, что делать? Нет, ты понимаешь? 800 рублей. Да. Первый там ничья поставили.
Локомотив. И опять Локомотив матч. Головые меньше 10 матч. И победа. Нет, он взял, собака взяла ничью. И победа была на Локомотиве. Сильный против волейбол, а понимаю, он все весно. И как мы прозевали. Хорошо, там было, да, увел. Я ничего взял, Саша, можно написать, Саша? Сейчас вот компьютер освободится. Надо прислать. Чтобы люди видели. Поставили сколько стал. Опять висит, мне кажется. Надо что-то думать с камерой. Отдельно должен. Компьютер отдельно должен быть. Компьютер должен быть. Ну да, мы сейчас вывесим компьютер один оставим. Вот, оставим компьютер один. И как ну дай 700 рублей, там есть деньги? Дай 800 рублей, больше давай, хватит. Пускай есть кино, ну где-то минут через 30, 40. Потом это отвези, а потом посмотри, во сколько кино кончится. Телефон пускай с собой возьму. А здесь есть еще? Или 30? Такое, это. Внутри тоже играть. Ну. А, нет, не 9 финал. Ну, 8:30 Португалия. Ну, какая разница? А мы играем на пляже. Да. Я смотрю, дешевле, по-моему. Нет, у тебя есть газы? Нет. Есть? Есть еще. А. Где есть? Зачем? Должен переливки на газы Да привезти. ладно. 2 секунды. Я просто сколько полторы, это не могу беру. Нет, 1000 рублей сосна, а берешь за 1000 рублей сосна. Короче, с ними надо торговать. Я не знаю. Ну, так же все было. Там посмотреть несколько вариантов. Я посмотрю. Завтра мы сейчас посмотрим и доставим. Я оставляю. Просто вопрос начнем. Что берем сколько стоит, все не можно дать. Из 2015 лет, например, клуб Америка. А если играть 27 часов? Да, Лёх. Ну, Строчку надо. футбол идет, что ли? Давай камеру надо. Да, и чё? Не надо, что я жду, Нет, у меня Соня. Чё, вайбер у него? Может, вайбер включить? Сам. 6-я минута, 7-я минута матча. Мордовия Локомотив, ставка. Первый тайм ничья. Значит, саму камеру. И ставка на матч. Победа Локомотива. На полметра дальше от экрана. Понял. Сейчас попробуем. Подожди, не отключайся. Так,
Вот смотри, я отодвинул немного ее. Так нормально? Что дальше? Перекрутил? Слева. Вот так вот. Сейчас. Вот так вот нормально, да? Выше? Это как? Сейчас камеру управлять. Сейчас. Трансляция выключилась. Слушай, далеко говоришь. Что? Да, вот здесь. Чё? Ну, на что? Наша ставка, мать его в матче по угловым, и тот уменьшить по угловым. 9,5. Упадает? В чем пропадает? Штука. Сейчас мы Не просто, да вот сейчас я смотрите, уже сферик, а где? еще по поводу этого удара. Левый, если научишься сейчас бить левый, все. Давай левый учись. Попал, тебе не будет возможности, потому что левый, никто не даст тебе левый проговор. А некоторые думают. Бить левый, тебе сегодня времени. Тебе сегодня тяжело. Да, я слышал. Потом будет некоторые, пока такие тебе условия, пока есть возможность. Что с трансляцией? Опять трансляция? 30 дней. Опять трансляция сегодня? А что с трансляцией? Почему она пропадает? Провод цепляет? Мы никакой кнопки не понимаешь? Смотрел, что у меня собака. Мы все нажали, мы нажали. Все, я понял. Сейчас собака чуть-чуть первый тайм. Пока играет 17 минут. А ты тренируешься, или ты уезжаешь? Идет? А когда едешь? Что? Так, все. События. Так. Там нет никого. Там он составит. А он думает, что это все просто так. Я ему сказал, что это просто. Если не имеешь самого, или ты будешь сидеть. Я тебе даю информацию. Он мне. Я думал, что он великий. Как понимаешь,
Не, игра была очень жесткая, мы выиграли там Давай один в мяч, комментариях. очень Так, не, что нет, писать? он не поедет. Футбол, чемпионат, Нет, я ему Да сказал, там уже написано. чемпионат я России. ему... Сейчас. Блин, мышка. А чего? Мышка. А чего он думает? Скорее против мы начали. А ему Футбол, точно. мы же говорю, что они играют, у нас сама играет. Нет, на четвертом месте. Четвертый ряд. Давай. Чемпионат России. Ну, просто ладно. Сейчас смотри, время еще 18, 20, расход кинуто. Локомотив. Еще первый тайм посмотрим. Первый тайм, ничья. Первый тайм еще посмотрим. Скажи. Что еще-то? Победа в матче. И последний. Победа. Идите по математике. Если у вас выигрыш, идите по математике только. Там у вас есть ставка. Только по математике. Если проиграем, Дальше. Угловые. Угловые. Победа. Угловые. Большая победа победа. Локомотива. Ну, напиши победу Локомотива. Да. Все? А, и что там идите в том... Напиши такую строчку, я тебе сейчас скажу, какое. Следите внимательно за трансляцией наших событий в лайве. Следите. Внимательно за трансляцией событий в лайве. Возможно, по ходу матча. Начинайте. Можно изменения. Давай, Футбол, чемпионат России, Мордовия, Локомотив. Наша ставим ничья. Локомотив. Угловые. Локомотива. Следите за трансляцией в лайве. Возможно, в лайве по ходу события. Начинайте с одного. Начинайте игру с 1%. От вашей суммы. читайте, мы пишем все на сайте. Кто хочет внимательно ознакомиться, на сайте написаны все схемы, по которым мы как бы играем. То есть нюансы, которые существуют, мы дополнительно о них говорим по ходу матча какого. Что, тематики больше ничего не надо писать? Все. Отправлять? Комментарий. Как комментарий. Какие ставки есть? Смотрите на сайте комментарии к матчу, да? Да. Всегда свежий комментарий. Хорошо. Ну вот. Посмотрим. Ничего там нет? Нет, ничего нет.
лежал, поспал, остановился, не легался здесь. Палец, уже Ну, конечно, все соли, все такое. я поправился, потом это чувствую, мне это на работе не было. Если я встаю, мне как раз вот приходится на полшестого, а полседьмого. Если я полчаса поспал, все, я готов дать 2 часов. Поэтому стоит мне вот эти 20 и поспать. Все, я, конечно, помылся. У меня организм работает как вот качество. А у меня сон идет после храма приезжаешь, Да? и все, прям хлоп. Сразу. Да. Даже не поесть, ничего. Ты отсюда хорошо? Не, ну конечно, да, там и как отрубает все. Так хорошо. Поспал. Жаркий. Ну, всегда свежий комментарий. Наш комментарий, смотрите наш комментарий постоянно по каждому матчу. Сейчас отвалим все это, матч. 2-3 дня еще отвалим все это. Надо будет. Как сдадим огромное количество рекламы, просто плюс сейчас вот уже у нас там сейчас считает школу, сейчас человек 10-15, если телефон возьмем уже. Надо этих таких клерков. Нет, сейчас все, сейчас вот все футболисты, все дела, сейчас с ним, наверное, Паша сделал, сейчас я всех подпишу, там человек стоит подпишу. Я телефоны всех возьму и подпишу все. Они все возьмут, что им полностью. Да? Конечно, я это все. Ну да, в принципе, они Да, инсайдеры все, которые Еще знают все возьмут. все эти всех, кто как играет. Удобно знает. Да, Леш? Че? Алло, Леш? Да. Комментарии все. Что? Смотрим комментарии, а что там? Смотри, если кто пишет. А что там? Хорошо, пускай пишут. Ну-ка, я сейчас посмотрю. Читай, пожалуйста, пишут. А что там написали? Ну посмотри, читай. Подожди, комментарий. Это вот комментарий только на сайте. Только я написал комментарий. Это мы написали комментарий. Первый тайм ничья, победа в матче Локомотив, главой победы Локомотив, дни матч, завтра события возможности. Начинайте игру. Всегда свежий комментарий. Они нам где пишут комментарий? Где не пишут нам комментарий? В YouTube, посмотри, выйди в YouTube, давайте нас смотреть. В Ютубе? Сейчас посмотрю. Так, где Ютуб? Что пишет? Дальше. Чемпионат России Мордовия. Ну и что тут написано? Пока ничего не вижу. Если вопрос пускай пишут, мы им ответим на все. Надо сюда написать. Нет, все вопросы есть, пускай мы ответим. Но дурные вопросы, дурные Да, вопросы, это отвечать не собираюсь. Зачем Надо это? только Вот и все. ну, вот что-то звонить. Стартуем. Вот самого нашего зрителя написать отзывы о качестве звука и канал как лучше. Понятно. Подвисло. Давай. Так, а вот Что не пишете? а она, наверное, не здесь. Смотри, как удобно, чтобы они все видели. Или надо Пробовать. слушать. Почему там локомотив когда Смотри, Сейчас. смотри. Михайлик, ставь, я не знаю, что нужно ставить Михайлик, вообще не скажу, честно. Леша, по-моему. Нет, звук нормальный. Звук нормальный.
Поставь, что. Да, вот так вот, чтобы было все. Так. Погнали. Очень. Ну, можно автоматически. Игроки. Не вопрос Есть вопросы по ставкам на схему, давай как бы снудим углом. вопросы по ставкам и схемам. Смотри, руки как правильно. Смотри, внимательно. Смотри, как бегают. Смотри. Включай. Футбол ты мозг, прежде всего, да? Футбол ты игра головой. Не надо мозг выбегать. Да что так он падает постоянно? Надо один сейчас поставим эту камеру. Камеру отдельно. Чего она падает? Вот я не знаю. Может, камера? Я Лёв, я уже посмотрел все шнуры, я посмотрел. Где? На стиме? Да-да-да, вот две ссылки и еще добавил. Так, какая? Ты можешь прячься, то есть, Не знаю, В Варкасте Про, что ли, вот на этом? да-да, вот ссылки, которые установлю трансляцию. Ну вот, превью есть сайт. И... Что? Ну, там Смут? да, и там выглядит. Сейчас что-нибудь выпадет. Нет, ничего не выпало. Но я мне нажал, ничего не выпало. Если один сделать микшер, отключил. Да. Так, погоди, что там? Да. Есть, у нас есть. У нас все есть по отчетности. Посмотрите отчетность, потому что мы начали недавно, работаем много лет. Но для курса буквально начали несколько дней. Стоп. Статистика на всех. Есть у нас статистика на каждом сайте. Посмотрите, как мы играем. Все, статистика каждый день мы играем. Хорошо. Потому что я ведется в лайве. Вопросы, которые не касаются трансляции, ответы будут либо после матча. Ладно, оставьте. Сейчас. Главы победа на матче в основное время, а также ничья первый тайм. Статистику. Конечно. Вот здесь мы писали. У нас трансляция работает. Да, вот она. Вот токнули по этому самому ушла. Что-то с камерой, по-моему. Включай. Работает, нет? Вот токнули по полу и ушла трансляция. По полу токнули. Трансляция. Люди первый год и что-то придумали. Леша вам пишет, скоро трансляции будут постоянно, когда в эфире будет транслировать, будешь смотреть актуальный адрес. Действительно. Мы знаем, 15 комплектов всего лишь дети когда-нибудь комплектов
Трансляция. Внимательно за этим следить. Вот сейчас идет. Ты вставил столько. Леша ничего не делает. Почему зациклилось все? Сейчас я наберу. Надо вопрос решать, камера должна работать. Потому что тормозит страшно компьютер с камерой. Скажи, первый тайм доехали. Первый тайм доехали. Надо написать, да, в комментариях выигрыш. Выиграли. Написать сейчас. Так, первый. Выиграл. Лёх. Пики. И что у нас? 1xbet. 1xbet. 3 ставки мы выиграли. 3 ставки. Выиграли. Первый тайм, выигрыш. 3 ставки. Сейчас пишем на это. Комментарий. Чтобы вы это видели все, кто И заходит. плюс напиши, если угадал. Еще угадал собаку, дочь. Заходит, пожалуйста. Угадал массу. Sorry, the connection is... Лёх, ты... Лёх, я говорю, а где здесь, по идее, вот это все писать надо? Под вот этими игр за день, карты обычно пишется. Ну, то, что мы первый тайм выиграли по всем трем, показать, ну, по всем трем, ну, я знаю, но редактировать. Ну вот меня уже сайт, ну, передо мной админ. Нету галочек. Тут нет вообще галочки. Офигеть. Нету записи. Записи. Отчет. Ну тут только отчеты. Ну я нажал на запись и попал вот события, там отчеты. Отчеты. Ага. Соль, запись. Ну вот на новую запись. Работает у нас? Отключай. Слушай, у нас трансляция падает постоянно. Так что ты предлагаешь? У тебя какое решение? То есть добавить запись. Леш, мы касаемо трансляции сейчас все делать должны. Что? Да никак. Вот запись. Делай то, что касаемо матча, не надо ничего. Все, до свидания. Леха. Вы чем сейчас занимались? Ответь мне. Да вот. Мы да не надо выиграли. ничего, мы. Ставка. Такая-то. Ставка сыграла. Ставка ничья на первый тайм в матче Локомотив. Мордовия. Ничья. Ставка ничья на первый тайм. Первый. Мордовия.
Бери Эллу. Эллу бери впереди. Да. Сейчас. Сейчас. Наверное, Сыграла на 3 платформах. ставки. Сыгранные ставки, мне кажется, надо обозначить ведь это. Что? Сыгранные ставки. Игры-то нет вообще никакой, сказать честно. Ну да, полумоменты-то. Вообще. Трех. На полумомент ничего не забьешь. Ну да. Полумомент что забивает. Платформы. И надо их отметить. Двоеточие и перечислить. Бэт-сити. Марафон. Скажи, что там чаю там. Шметь. Так. Где чего публиковать? Что? Что написано в заголовке программы? В заголовке сыгранные ставки, а дальше то, что нужно написать, то, что нужно. Че? Ну, почему сначала? Ну, сыгранные ставки, дальше. Ставка такая. Что? Ключево. Видео программы для трансляции. Как что написано в заголовке? Так, и чего сейчас надо сделать? Быстро. Что написано в заголовке программы для видео трансляции? Заголовки Untitled 1. Все. Сейчас создается. Сыгранные ставки. Вот сейчас будет вот так. Надо было не... Вот. САП России приобретаем. Выиграла. Все, кто ставили за нами, должны были выиграть. Осталось 2 ставки. Победа по угловым Локомотива в матче и победа в матче Локомотив. Остановить потоковую передачу. Поэтому будет. Не надо никуда лазить. Как только отключать должен. Но я не знаю там что. Это пусть телефон здесь не надо ничего отключать. Здесь Сейчас я это самое добавлю на сайт, то, что мы сделали. одно слово. Давайте. Давай, быстрее все. Всё, Раз чик-чик-чик, всё. сюда-туда, касаем все остальные моменты. Вот это дело вообще не надо переключать, коли она отключается. Всех нас и слушать. Локомотива и победа в матче Локомотив по угловым. Она ставку уже сыграла. Ничья, первый тайм. Следите внимательно за нашими ставками. По ходу матча возможно какие-то дополнительные ставки, изменения.
Матч Мордовия-Локомотив, чемпионат России. Начался второй тайм. А это что такое? Одно и то же? Что это мне надо? Отключается. Должно так. То, что мы мотором должно быть здесь камера связана. И за камерой должен один и тот же человек сидеть. Есть вообще, у меня, например, роутер сразу настраивать. Я имею Можем, прям почему нет. Камера это отдельно. Так и надо сделать. Говори, Сень. Рублей. Да. Значит, потом еще, да, 150. Там попьем. На, 7 тебе. Что? Ты увидишь? Ну ладно, ну все, давай. Подожди, что? Я тебя слушаю. Почему ты так слушаешь? Нормально положись, братан. Тоже начинает говорить, деньгами считать. Давай, разберусь. Блядь, ну хоть уже. Моими деньгами, как своими. Не повливай, блядь. Спрашивай, я там даю биозапись, стоит полностью тысяч. Он хочет как моими деньгами. Там падает. Просто, блядь. Есть роутер, можно подключить прям роутер. Я роутер, если роутер. Ну давай купим, какие проблемы? Вот, сколько Все, вы говорите? все. Не знаю, обалдеть. Я знаю, там... Ничего не... Мы не говорили, что это Россия? Нет. Ну, это Россия.
Я отключил только, я посмотрел, смотрю, мяч. Ну, что там, что там? Ну, и это самое, вывел комментарий на сайт. Я думаю, что Италия, Россия. Что на России говорит? На больше. Мужик. Мало даже говорит Россия. Ну, это мы стали играть неплохо, а там дальше как получится. Не работает? Таить 3-0 вели. Не работает это такое? Да. Да. По-моему, не работает она. Почему работает? Работает? Да. Вот. Скажи мне, это какой. 3-0 вели и потом проиграли. Вот из-за этого мы попали в такую схему. Подали, как и дали. Дали, Видишь? конечно, чужие, наверное. Трансляция опять отключает. Там блин, ну он бедную вещь предложил. Такую программу сделал. Что Леша что-то... Он что-то не приносит, у него работает, в Москве работает, знаете. И приложить. Да почему не прилагай сразу? Скажи, я не умею брать руку. Коротко и ясно. Я не умею, я вот... Все. Я понимаю чуть-чуть, называется как. Я учусь. Я студент. Мне студенты не нужны, понимаешь, дополнительный опыт. Мне студентам сказал дома для студентов. Мне уже только профессионал, любители не нужны, я сказал, Леша. Не понимаешь, все, до свидания. Вот другие понимают. Я думаю, Италия, Россия, это. Что Италия, Россия? Что это выяснять вопрос? Вообще, Ну он работает, но плохо. работа. Выяснять уже будем сегодня. Нет, я не про сегодня говорю. Я а вообще. звоню уже, так мы это уже выясняем. На самом деле, Конкретно. друзей, это что? Интернет больше представляет не интернет, а Значит, объясняю. Хотел так. Ты позвони. И чтобы они тебе сказали. А тут что у них там такое творится? 2-3. Да нет, ну ко мне тут нормально, сайт компьютер вообще классно. Компьютер классный. Камера он покупал, это он покупал. Его вина. Надо после этого все нормально с них переводить. Сюда и не сидеть. Да. Поехать в интернете, взять этот шаг. Не в Москве сидеть, а здесь заниматься надо. Да. Если мы здесь, значит здесь, потому что это работа. А если один будет там, другой там, ничего так и не будет. Заниматься чем-то. Волнуюсь, что-то. Да. Я не понял, что нормально. Им изначально все заплатили по полной. Все заморозили. Не, они должны за эти деньги сделать то, что они обещали. Не хотят за трансляцию получать деньги. Если хотят, значит будут обрекать работать. Пока ничего они не сделали. Я думаю, у нас ничего не дает. Сейчас да. Надо ждать, когда Италия. Ты вообще не понимаешь. Внимание, меня не вообще. Собака будет понимать, я точно знаю. Ничего. Но мы можем на самом деле это попробовать, ничего. Хочет это. Я считаю, что здесь надо стоять, попробовать жить. Давай скучно. Что сегодня второй для мужчин? А матч 9. Случается доскачивать. Надо писать когда. Мы напишем сейчас, там у нас это верим. Ну куда ты? Ну, что ты машешь ногой? Кого выписать? Шкулечка какая-то. Не как работает. Вообще. Я выиграю все эти желтые. Не, ну, вообще не за. И Анжей, я считаю, скорее не за. Тут тоже не за, не знаю. Скорее? Да. Скорее, может быть, не это извини. А сейчас полетит туда. Дома играет, никакая там не может не быть. Я считаю, что сейчас посмотрим.
Что там победа как вода. Не, победа 0 может быть. Что, у Палыча другие, Палыч повешали. Крылья закрыты. Сами называют. Ну, это первая лига, они как там назывались. Первая лига это одно, повышение другое. Ну, а эти также вошли. Заберете ничего не могут. Ну, Шишкин. Шишкин это Он отдает сейчас назад. черту проведут, вот обещали начать с гейм. Если бы сейчас был черта с геймом, игрок вышел на он в зоне 7 метров был. Сейчас он бегает. Я тебе даю 100%, в зоне 7 метров. А не было видно. Да, чё? Да, поляна отвратительная, конечно, Ты мордой. разобрался. Я разберусь, где. Ты уже в кино? Ну купил, что с тобой страшно? Давай, пошел кино, конечно. Кино идешь? Ну все, иди в кино потом. Да. Вот. Да, ну дурака шкурит. Головой ударил камень, все, врата сделал. Такой Вот это да. Иди сюда, мой белый хлеб. Да. Что там пишет? А я не знаю, посмотри. Где они пишут? Нет, на сайте завести на наш. Ну, там пишут, да? А где пишут? Ай, Чикупа. знаешь, единственный с угловым хотел, я думаю, Нету а в трансляции. буфет побежал, Ира. Нету трансляции. Нет, это не для них. Эфир, вот он идет. Вот, ребят, пишут. Почему у нас нет? Саш, хочешь? Вот, Ну вот я сейчас с ним вот, говорю. вот для них идет, видишь? Вот окно для них. Да нет же. Что надо? Я вот ему звоню уже. Алло, Лех. Смотри. Что проблема? Ты знаешь, что проблема, короче, нашел, что проблема? Леш, проблема в тебе, первый вопрос. Твоя проблема, Леш. Потому что ты занимаешься, у тебя то дом, то это, то санаторий. О, вот как какой-то эфир пошел, но это эфир 3-летней давности. Потому что ты занимаешься, Леш, ты не умеешь, это я не умею, да? Не можешь так делать. А нет. Вот там эти самые, там в комментах пишут люди такую дребедень. Потому что ты виноват, Леш, расскажи мне. Почему? Что? С Христом связать не могу. Прямую куда? Ага. А как я ее подтяну так? Ну поближе, да, поставь камеру, да, поближе, поставь на стол, да, поставь сюда и все. Ну давай попробуем. Ты сам намудрил здесь, приехал сюда, намудрил, понимаешь, что у тебя присоски и так далее, что ты мудришь в жизни? Все экспериментируешь, здесь не команда экспериментаторов, Леш, здесь серьезные люди сидят. Эксперимент поэтому наверное, Леш. Вы договорите интернетчику вашему? Интернетчику говорит, Леш, надо самому что делать. Интернетчик здесь это ничего. У нас ты был с интернетчиком, нужно было посидеть целый день, а не домой ехать. Если как работать, здесь заказать, сделать как надо. Тебе дают телефон, дают все, бабки дают. Говорят, что не дать, Леша? Интернетчики, все это интернетчики. Леша, давай, делай, думай, давай, смотри. Интернетчики. Да не проблема, Леша, только отдельно хоть такой, Леша. Сейчас все хватит. Сейчас все хватит. Не, спусти ее, все. На нас.
Давай нам все. Сейчас. А эти ну хорошо. Телевизор показывай все. Вот он, все видно, вот тебя великолепно. Вот тебя видишь, вот видишь, за этой штуки. Вот что он начал, уже у нас все видно. Так, Леш, ну вот я подключил напрямую ее. Вот понимаешь, ты нормально, на волновой ты сделал. Цвет. 4200. Аккуратнее здесь провода все. Я был уверен, что завтра сразу покажу. А я и напрямую камеру подключил. Правильно. Куда ты? Его надо. Он не подключен. Это узритель камеры. Что хочешь? Все ничего. Это провод не нужен. А мне нужен прямой. Все, проблема, тебе, Леша, они на помощь. Что идиоты? Ну что делать? Так, ну ладно, все. Давай про матч. Да, вся проблема. Тихо. Валерий, Валерий. Где есть? Проблема, Леша. Да. Работа, значит работа. Там надел, Здесь, а кто-то где-то. он надел эту, как бы. Его надо немножко развернуть ее вот так, чуть-чуть, знаешь, чуть-чуть разблокирован был еще экран от футбола. Вот так, вот. Нормально. Убери все, А вон туда можно. А, нет, вот сюда, вон туда может вывести. вот так, вот не надо зачем, нашего видно было, вот так, вот так, все, вот так, великолепно, все, не надо, вот так, отлично, чуть-чуть еще, как она стояла, вот так, вот, Не туда. Это виноват, не туда поставил, не слышит. Комменты читает, что пустое сидеть. Марчук режет. Хорошо. Покажу. Сейчас посмотрим. Не влять все. Место. Все, у тебя идет отлично. Да, есть. Давайте. Что случилось? Зачем он вам айфон? Какой? Бывает, не забывает. Элементарно, вот взял эту ерунду, скрестил его, наделал все, Надо находиться. Понимаешь? Если мы делаем дело, должны находиться. Да, можно отсутствовать, но все должно быть отлажено и делается. Кто-то замечает. А у нас мы должны
смотри. Я знаю, отвлекается на себя. Зайчик взял. Чего я сказал, что не забьет? Чего я сказал, Саша? Ты смотри, что не делаешь. Чего я сказал, что не забьет? Я правильно сказал, что не забьет. Я первый, когда приехал, Локомотив играл, что пауза был. Локомотив играл с этими, как я не помню. На Лигу Европы играл. Здесь тоже пропадает. Все это кажется, это просто это средний игрок уровня, он да вот вырос, они младежку взяли на себя основного. Я говорю, слушай, ты средний игрок, очень слабенький игрок. Младеж. Я не говорю, не спеши доехать. Когда не говорю, там свечку еще, включи свечку, так зачем эту штуку? Вот эту штуку, поставим, ну дальше не свечку. Я знаю, что это было. Ладно. Посмотри, еще ладно. Я его буду классно, не бывает жить. Сколько у меня все эти дела? Больше никто не дает. Задай. Дай вот спи, зажигал. Идиот. Да. Говорился, конечно. Никто в жизни не верит. Разбежался. Как смотрел, так он как полотнул. Помню, когда я жал, так раз. Он с молодежки. Играл за сборную молодежки. Молодежки играет, знаешь, что говорят? Я молодежки больше отыграли, завтра не знаю, что делать, куда бежать. Вот как это? Вот Берцов уходит, бывает, справа или отдал, что на работу. Здесь мы, конечно, произвели. Уже какой-то второй, да? Ребята почувствовали, мы вот сейчас в Турции были, чемпион мира был, может, это моя полпляшки. В принципе, немного платит. По 20 по 600 тысяч рублей отдали. Чемпионат мира. Это броневик. Стирся не так легко. 5-0. О, Да. А там идет у нас Саутгемптон. да иди, мы разберемся, не какой-то матч. Это запись. Нет, все, они это коммерческие. Там запись. Там запись. Ты говоришь, там запись? Ничего, Лавры не будем набирать. Ура, что дает? 2 с лишним. Что у нас еще? Всё, Что еще дает? просто убираем. Тем же пошел. Ну что, не давай уберем? Победа. Пока с ничья. Да, ничьи до 2 сторон. Да. Не мог отыграть сечку. Локомотив победа, а потом не убирает. 11. Потому что отдать то зачем? Все нормально, ставили, все нормально.
Ну да. Давай, Майкон, справляйся. Обыгрывай. Хорошо. Все работает? Там уже напрямую сделали все, конечно, надо что-то. Что там на сайте? Смотрит нас, нет? Не понял тебя. Из 15 слов было. Так, Сколько человек просто? сколько человек вас смотрит? Ну, запись смотри. Чем вы? Я не знаю, что У нас и услуги. Не пройдет. Подожди. Если ты не скажешь, Да, что мешает камеру открыть? да ничего не Да отключится. нету есть. Вот ну какой ты из двух. Да нет. Вот, все. Лайф вспомнил. А что ты? Да нет. Да. Сейчас. А если еще поставить, знаешь, что-то такое? Что? Вот как вот я переговариваю, правильно? Переговариваю. Ну это потому что я наш использую, да, смотрит. А он не может посмотреть? Ты мог? Ты мог? Смотреть. Ага, все, понял.
Скайп можно чуть поставить? Можно спокойно. Ну, лайв скайп, лайв поставил. Ну, не давай. Вот, нас тоже не слышно, не слышно. Что, убираем? Единственное, можно еще на поставить, чтобы край, если даже мордой указать, то пройдет. Ну, нет, просто здесь рукой сверху. Нет. Зачем ты его трогаешь? Вынес. Беги, скорость. Да. Ну что пораньше. Лево пойди, как хочешь. Ну, не скрывалось. Давай, нет, проходит. Не трогай. Ну, как-то лишнего, да, лишнего. Это плохо. Лучше я 12. Один угловой. 9 из. Им ставить забор. Че, лав? Помахнул, что там было? Не взял, братан, не прыгнул, взял. Не то. Не попал. Сколько добавляет? Минут 3. Вырезает. Свечки стоят, ё-моё, свечки стоят. Ты же верующий и говорит, Ему скажешь, что знал, что я еще финансировал, Москва 91 94 год. Моя команда родная, я не могу все рассказать. Ответ понятен? Покажем игроку, так сказать, покажем на это.
покажем Черевченко, я привез лично. Черевченко я проводил. 91-м, 92-м. Узбекистан привез. Его Вася послал. Да люди не знают. Ну, как Черевченко, тренер локомотива, я привез в свое время. Предлагаю государство в локомотиве, мне интересно. Морозкой работе. Стоит икона, стоит свечка, все видит. Видите свечку там? Видно свечку? Видно, конечно. Что, угловой, что ли? Угловой? Да. Вот хорошо. Да, есть. В принципе, что, а если Что, по угловым, да, есть? Что? угловой, такая видим, да, угловой видим. Там осталось 350 Италия России. Хороший сладкий бумажный был для Италии. Пустили как раз эти локомотивы. Сладкий матч. Два пляжка России проехали. Свести. Давай, свести. Все, полностью наезд. Ничья доезд, победа доезд. Все три ставки сыграли в плюс. Да, на тройками наезд. Ничья первый тайм, победа по матчу Локомотив, угловой, победа Локомотива. Все, кто играли с нами, спасибо, до свидания. До новых. Еще что-то. Трансляция будет продолжена. Другие события. Будет в 9 часов матч Анжи Крыльсовет. Россия, Испания еще. Россия, Испания. Россия, Испания. Смотри, по ходу событий. Очень хорошо. Что это было? Что же это? У нас пенальти. Пенальти оставляем, куда мы есть? Игрок сборка своей молодежи. Ну куда ты видишь? Ну вот смотри, он даже не смотрит, смотри. Смотри, как бежал, туда и бил. Там уже летит карета, 8 мячей, да, там 5-3. Настраивайте картинки Крылья Советов. Ну, говорит, с картинкой проблемы. Картинку наладим. Картинку мы наладим. Сейчас наладим. Не тут, это потому что мы делаем не в доме, в Москве. Не в Подмосковье, и вот по работать в офисе в Москве. За это проблема. Наладить. Куда деньги. Там, видишь, не успокоится с Маржем. Походу и спать ложится и встает с ней. Про Маржу все пишет. Он говорит, мне маржа, а я ему прибыль. Он мне прибыль, а я да. Так и договорились. Какая маржа прибыль? Здесь бизнес дает прибыль. Главное, чтобы в кармане шелестело там. Чтобы люди зарабатывали, чтобы были по прибыли. Сегодня мы все доехали. Динамо доехали. Маржу можно все в кармане. Локомотив доехали, все доехали. Все посмотрим, что дальше. Будет достаточно много заработать. Будет у вас увидеть, сколько заработать. Сколько заработать вместе. Да, пожалуй, прибыль. Финансами, поверьте, у нас мы занимаемся этой игрушкой. Игра у вас для показателей. Смотрим, как заработать. Дальше будет. А реально, мы занимаемся морем бизнесом. Да, задача другая. Да, и скоро будет увидеть на сайте, сейчас как раз играем в пятницу, все будут звезды. И Гаврилов будет звезды. Замечательный. Какой у вас ролик. Да, говорю, что-то ухватили. Там мозгов-то нет, там даже на словах. Все скажет.
Ой, конечно, вот. У нас-то все в порядке. Ну, что не ставят, на Чука ставят, правильно делают. Пускай будет злей, будет играть злей. На Чук более скоростнее будет, чем бесплатно. Бесплатно, что давай задачи. Так, у нас сегодня во сколько аж 20 сборная будет параллельно. Включите, посмотрите, что по этому матчу. По интернету, что у нас матч какие-то. На футбол это что, класс есть баскетбол? А финал нет сегодня, кстати? Здесь С кем они играют? Мы тоже с испанцем. с испанцем. Ну там не зовут еще. Давай. Финал, да. Я роблю. На французов попробовать. Франция 5, да. Турция с кем? Да. Ну, Франция, Турция. Но за тренинг сейчас будет еще будет финал еще в Португалии. А что там, кстати, они обыграют? Может, говорит, тебе еще ключ от квартиры дать, где деньги, говорит, как в фильме. Скажите, говорит, после 1000 ставок какая маржа у вас? Вам ключ от квартиры дать. Я говорю, в фильме смотрел? Показывай. Ну, плюс так сидит постоянно. Математики ты минус никак не можешь попасть. Никак минус. Больше играй, больше отдыхай. А если ты будешь играть, расставляя ставки куда попал, то никогда не выиграешь. То есть поставили, сейчас вот выиграли, опять начинаем с нуля. Выиграли, опять начинаем с нуля. У нас на 6 платформах играем. Надо начинать с нуля опять. Если мы будем играть не с нуля, проиграем. Франция не дали трансфер. Висят венгры, друзья, а этих не дали. А это что? Нет. А что, почему они играют? А если не продали? Турция трансфер, почему не продали? Трансляции. Нет, вот идет Турция, блядь, первый четверть. Трансляции нет телевизора, видишь, нет. А в чем проблема? Ты можешь повесить, папа. А они Израиль покажут там какие места, они делают такие показы. сейчас повесят, они возьмут. Вторую четверть, она и догонит. Они турки вчера висели, да, а потом отвелись. 20 выше. Что настраивать? Она же последствия сборную сейчас настраивает. Я бы сначала даже этот как а потом сборную последствия. Но она будет вводить эту сюда, как ее сборную Испании, а сюда выводить силовые элементы, как его. Сейчас будет ты знаешь, Чай. не оставили как раз. Идет, да? Конечно, можно. Да. Ну что, нам готовится? Сейчас Юля. Кто играл по схеме за нами? 3 ставки в матче. Мордовия, Локомотив сыграли. Первый тайм ничья. Победа по угловым в матче Локомотив. И победа в матче основное время Локомотив. 3 из 3. У кого-то, если лучше есть показатель по этому матчу, поделитесь. Готовы пообщаться.
Я сейчас на сайте выложу. Да, даже в каких местах. Курский вокзал, первая контора, Таганка, Ленд. Ну, говорим о чем, остаться. Термин нас не волнует, знаете, волнует. Что вы знаете? Заповедуете, сколько мы зарабатываем. Вот и все. Что это видите? Смотрите отчетность. Хотите зарабатывать с нами? Зарабатывать деньги. О чем тут говорить? В общем, кстати, Бумажек, которые как бы, если человек опирается немножко статистики, вы поймете, что здесь все, знакомьтесь с нами. Нас все знают. А меня все знают другое. Футбольный мир. Знаешь, кто Виктор, все знают. Просто лежала бумаги, здесь все не случайно, чтобы понимали. Здесь будут, поверьте мне, через ставки мы оставили по таким матчам. Давайте. Там будет на 100% выигрыш. На счет 3. Друзья, мы только начали. Сыграйте отрезок матча. Просто сейчас только есть вот талант, не от нас зависит, есть специалисты в области компьютера. Просто люди налаживают. Все будет с 10 утра до... Больше становится. Термины, это вы понимаете термины, а мы знаем футбол. Ставим игру, какая каждый футбол забили человек. Ребят, уже 60, поверьте, были в 62 году. И на телевизор был 62 выбирали. Хотите, вас обучим? Мы относимся с уважением. И второе, это задача следующая. Потом создать биржу. Не централизация, а биржу. Вы будете играть друг с другом. Между собой играть. И даже другая компания, меня подходит. Это в любое время можно. А биржа это в дальнейшем уже будет. Это года через 1,5-2. И это будет клуб. Это просто не просто клуб. Многие из этих будут ребята, которые предлагают. И мы постоянно ездим. Тут собираем турниры, будем проводить лекции с Аркадием. В мае ездим. И вот сейчас летим с 3 до 10 октября. Турниры играть. Все звезды играют команды. Как у нас должны. Эти будут, мы вам выставим. Хорош, пиздец, советую. Алиса нам нужна? А есть тетрадки? Алиса нужна? Ой, завтра? Да. Ну а кто вывешивать будет? Если Леха сделал, Нет, насколько ты будешь в Москве? я буду после часа. Хорошо, я скажу, чтобы она приезжала дальше, а вы вперед. Да. Олег. Со статистикой много всего, ребят. Если интересно, могу показать, рассказать. Статистика есть по Лиге Чемпионов, по Лиге Европы на где-то лет 7-8. Полностью вся статистика. Угловые, удары в створ, фолы, офсайды, процент владения мячом, удары в створ. В этой игре могу рассказать. У нас еще отдельно можете в Москве приходить, не только в онлайне, будет непосредственно где-то в районе это пить, у вас непосредственно говорить какие ставки. Если кто-то оговорился, вы это не придавайте значения этому. Конечно, все понимают, что матч состоится в Махачкале, Анжи Крыльсовет. Это мой лучший друг, которого я в свое время содержал, Филатов, Северный всех, в Москве пришел. Можете почитать. Ух, хорош, да? Что там за... Сейчас мы вам скажем, какие будут. Павлович Семен. Да, это друг лучший. Могу позвонить ему сейчас при вас, ходите. При вас. Команда Янсли Лэкэлли будет, говоря, если я с ним не согласен. Ну, Павлович человек аккуратно, никогда не скажет. Ну, единственное, что играет от печки. Играет от печки, но Анжи как бы дома ставит за их не бежать. Никуда не денешься. Бежать, так что у нас нравится.
Работать тяжело. Уже плюсование. Покушайте. Готовьте одному. Сережки, покушаем. Борис, я вам? Да. Даже ты стал. Сколько народу было, нет? Человек было... Ну вот сколько вышло. Человек 15. Нет, такой 15, но стрелял. Тут не было человек 20. Сначала с любой штуки. А когда увидели, человек горел, все, что сидит. Видишь, я говорю, видишь, я только выиграл. Что, едет? Я говорю, еще собаку. На 3 выводим. Одно будет пляжка, одна будет Испания. Я думаю, пляжку выведем вот сюда налево и на этот, как бы. Я не знаю, нас сейчас будет... Я не в курсе. Закрыли. А вообще все. По-любому. Я говорю, камера отдельно должна работать. Нет. Потому что у нас сбой трансляции. Компьютер для офиса, рабочая станция. 1000 рублей рабочая станция. 1000 рублей компьютер. Просто 1000 заплатил, компьютер выносит. Системный блок, просто поставишь, чтобы он следит за вами. Вот здесь вот поставить, выключить. Громко. Мы, по-моему, и даем здесь сейчас информацию. Я немножко посмотреть и немножко терпения, чтобы понимать, что в дальнейшем получается из этого. В эфир, чтобы с кем-то там закусываться. Нам просто интересно, как бы, чтобы люди там в чем-то с нами. Потому что мы работаем против системы. Так, сейчас собака будет угадать. Ставь на первый ряд. Сейчас. Закрылись. Так. Давай. Иди, подумай. Подумай. Что, прямо в крылья заживет? Думай. Давай. Думай, что брать. Ничего не брать. Ничья. Дай собака говорит, ничего. Тянул крылья. Нет, ну я тянул, но я посмотрел, говорит, подумай. Я все знаю. Ты помнишь, что? Система называется тотализатор. Тотализатор, знаете, очень много работает платформ, с ними играют игроки. Не всегда игроки выигрывают, чаще всего проигрывают. Дисциплина — это такое свойство, которое присуще не всем. Чаще немножко преобладает азарт. Вот где азарт, там сложно выиграть. А где дисциплина, математика, какие-то схемы работают математические, там есть возможность обыграть. Вот чтобы привлечь энное количество игроков, даем эти бесплатно. Дальше будет платить, заходить за копеечку, чтобы информация. Копеечка будет составлять небольшие деньги. Возьмешь мой компьютер, может возьмешь, что Саша, и ты дам свою деньги.
надо, чтобы люди поняли, не готовы платить, готовы. Еще. Хотят с нами работать, или это ваше право. Вы что мегабит был в этом папе? Нет, чтобы здесь был что мегабит. Я не знаю, я не понимаю. По какому-то отрезку матча вы для себя поймете, какое количество ставок доездных, какие там не доезжают, какой процент выигрыша. У банка вы будете понимать, что у вас происходит. Пока говорить можно о многом. Давайте немножко поработаем, посмотрим. Что там еще проще? Правильно выбрал? Правильно? Неправильно, конечно. Ты правильно выбрал? Точно? Выбрал правильно? Да нет, система не пихни на фаворит, а на самом деле игрались 3 ставки. Первая ставка была ничья по первому тайму. Вы все видели, была ничья. Ставка была победа в матче. Фаворитом я так не считаю, потому что первая игра, выездная игра, мотивы, тяжелая игра. Там также могла игра закончиться в ничью. И еще ставка была победа по угловым. Это точно уже не ставка. Немножко разбираться, кто в какой футбол играет. Немножко слушать того, что в гостях Локомотив сыграл. Также сегодня играли ставки, если присутствовал, сегодня победа Зенита по матчу. Потом, когда Зенит проигрывал, также была сделана ставка 1х. И также была до матча сделана ставка, тотал по угловым меньше. Их было всего 7, 6-1. Если кто внимательно смотрел нас, кто играл за нами, они получили. Все остальное можно много рассуждать. Я говорю, давайте какой-то отрезок поработаем, чтобы понимать, кто с кем имеет дело. У меня нет возможности, вы можете хамить все что угодно, я не имею права этого делать в эфире. Понимаете, меня завтра эфир закроет, и станете общаться и будете искать кого-то более грамотных людей, если найдете. По-моему, нет, просто передачи видео и звука. Смотри. Стим работает. На ничью давали не 1-4 первый тайм. На ничью давали двойку. 2.22. Я могу даже вам сказать, какие коэффициенты были на ничью первого тайма по этому матчу. Мордовия, Локомотив. Ничего нет. Ничью тайм давал. Бат-Сити давал 2.22 на тайма. Марафон на ничью. Это чтобы не быть, а то там рассказывают, не знаю, у кого 1.4 было. Марафон давал 2.03. Это те коэффициенты, которые были сделаны ставки. XBet давал на ничью первого тайма. $1.97. Это те коэффициенты, за которые мы сыграли эту ставку. Кто-то играл из-за других коэффициентов. Мы не знаем, на каких платформах, кто где ставит, что ставит. Мы даем только результат. Ваше дело не ставить, это ваше. Правильно, когда уже вышла трансляция, уже шла, мы все результаты стараемся давать до игры. Соответственно, матч идет, коэффициент падает. Вы должны это четко себе понимать. Потому что зависит от... На сайте уже все результаты видно. В середине тайма я говорил, ставили. А это ваше право ставить в середине тайма или не ставить в середине тайма. Вы должны понимать, какие ставки до игры. И я постоянно это повторяю для того, чтобы люди чуть-чуть опоздали или еще что-то, либо пошли
Либо они просто как бы не поставили. Не, мы-то ставили до игры. В середине тайма никто не ставил. В середине тайма давалась информация на ставке. Она продолжалась даваться практически пока 2/3 не было сыграно. В этом матче мы не давать ставить. И мы говорим, мы даем там на 15 минуте игры, потому что есть ставки, которые нет смысла сразу давать. 10-15 минут надо требуется посмотреть. Мы их пишем, будем видеть, будем написывать все, что будем давать на 15 минут ставки. В какой минуте зашел, понимаете, нам это сложно определять. Только начинаем. Когда только увидите, больше сутки будет работать система. Круглые сутки. Суперспециалисты, все специалисты. Хотя вот то, что наш футбол все смотрим, там специалистов не так много поставок. Нам нет. Как ни один человек нас не может приехать, это разные вещи. А сюда вывести как сборную будет. Крылья, которые 20 лет не вылетали, так что для тех, кто других, конечно, возвращение к премьер-лиге. Нет, вообще. А вот 23 финал. Пока вот наш, вот 23 начал. Сейчас набью. Ну, там 1.42. Минус 1.5, 2.1. Минус 1.5, нет, минус 1.5 не надо сказать. Не сказать, это прям тяжело. Они с нами Анжей, нет, почему? Они, нет, так-то дают, почему? Сама структура работы команд. Все уже готовы к премьер-лиге, все вернулись к вот этому ощущению и самосознанию. Я думаю, что вы на цепи ты можешь проведешь, забьют эти. Озвучиваются суммы бюджета той команды и другой, они не потрясают воображение, но в статусе, наверное, эти клубы, конечно, для себя, по крайней мере, позиционируют как клубы премьер-лиги, и поэтому воспринимают это как клуб. Смотри, турки во второй четверти обыграли французы, что непонятно, как это вообще там происходит. Сейчас плёшка. Все нормально, как всегда, кавказское гостеприимство, что нас через неделю, в следующий самое забирает дома. К сожалению, новости у Максима Свислова, председателя Крыльев Советов, скончался отец, он сегодня не приехал на эту игру, и сегодня делегация Крыльев Советов такого высеченного здесь всего лишь один сотрудник службы приехал, но и есть очень серьезные проблемы с основным составом, ну и главная проблема с дублирующим составом Крыльев Советов. Поэтому в премьер-лигу получается, ну, таким не для них, не для других. Да, ребят, поле поливается, совершенно верно. Да, у нас можно, да, вы правильно говорите, у нас уже футбольное поле, смотрите, мы дома. Дублирующий состав, молодежный Крыльев Советов. Поэтому поражение за счет. Народ много приезжает, все звезды футбола приезжают. Комментарии, а какие можно по бирже давать комментарии? Она во многих уже странах не работает. Она работает в Португалии, мы не пытались работать. А давайте я просто их... Ну, хотя БПР, если БПР не работает... Не, ребят, это не базовая территория, немножко ошибаетесь. Ну, личный дом. Это личная собственность. Евгений Конюхов, Ибрагим Салахов, Алексей Кацедан, Туман Таранов, Дмитрий Ященко, Тарас Бурлак, Алексей Поверка, Станислав Драгун, Георгий Гаврилов. Ну, хочешь познакомиться, приезжайте, ребята, к нам в офис в Москве, мы открыты. Мы же не те люди,
который прячется в онлайне, да, который, мол, ставку дает, говорит, заплатите 2000 рублей, а ничего их не видно. Кто такие, что за люди? А мы честно говорим, пожалуйста, у нас всего в дальнейшем будет всего там 100 рублей в день. Хотите платите, будете зарабатывать. И вы будете зарабатывать, и вы будете зарабатывать денежку, 100%. По математике будет с нами идти. Это капец проще. Грузите любые, вам нравится. Мы можем вам посмотреть. Заходите грузите свои платформы. Так как мы вам здесь не казним. По Европе-то я могу много что перечислить. Как бы не только Betfair, существуют и другие старые конторы. State James, там, Pinnacle, там. Какие вас интересуют, ради бога, поговорим. В дальнейшем мы повторим, создадим биржу какой-то крупной английской компании, европейской компании. Когда мы наберем людей, я думаю, что мы за полгода наберем 10-15 тысяч, 20 тысяч наберем. И вместе с ними создадим биржу, которая реально отвечает индустрии ответственности. Так, ладно, сейчас по этим. Я что технику всему а франши, я думаю, что франши. Если хотите, сейчас забили. Дайте забили, сразу оставим. Ну как наш? Ну там же крылья не сдают 1,7. Вот их не... Я думаю, что там оранжевый. Там нет, там низ. А вот у них игры. Последний царь у них из раз, два, три, четыре, пять, из 5 игр один верх между собой. Хорошо, полглавы победа, победа, полглавы с мной пока. Я думаю, низ. Нет, если бы просто победа, франши победа не интересует. Победа не интересует. Если она дома, она будет атаковать. Ну да, согласен. Победа 1,65. Вот она победа, Анжи, вот это мы загрузим. Вот друзья, победа Анжи. Это без этого. На чистую победу. Чистую победу, да? Да. Все, ставь. Вот это ставь победа Анжи. Помогаем чистую победу. На платформу носить. По угловым на матче Анжи крылья Советов. Победа Анжи. Ставим. Коэффициент 1,65, чтобы потом не сказали, какой коэффициент правильно. Коэффициент Бэт-Сити дает 1,65. Как мы начинаем, мы все выиграли, начинаем с нуля, для нас сейчас коэффициент не имеет никакого значения. Мы начинаем опять с мая. С первой суммы. Потому что дома играть, нам же это реально. Основное надо посмотреть единственное. Загрузить единственное, на как на ячейку можно внутри. Приехали в составе. Не так. Что победа ожидает? Победа в игре. В игре. Победа Анжи. Сейчас пишем. 1,85. Ну, я считаю, что победа Анжи и ставим равные деньги туда и туда. Даже немножко на угловые чуть побольше ставим, угловые чуть побольше. Больше всего можете любую поставить. А на победу поставить чуть поменьше, для того, чтобы слушать отыграть. Сверх. Все, остальное не надо пока. Ну, Первый тайм может быть. Игра будет непростая. Анжи 2 последних вверх. Кто такой-то? Да нет, Таити белая, португальцы. Португалия, Бордо. Хороший. Сказать, что Действительно, они вот вместе, Максим говорил, здорово. Я думаю, ничего ставим это какое. Победа Анжи плюс еще это какое. Или еще победа на матч. да, победа на матч. Выбор. Не смогли. Если не
а потом будет Ну, перцент. нет, ну, будет уже будет все лучше. Сами. А вот здесь и победа была. Задача на восьмерке для команды. Маэстро делал, конечно, маэстро. Если сюда переведем, мы все сборы посмотрим еще. Ждает в этой игре. Главы тоже. Да, да. Уважаемые зрители, кто с нами будет в этом эфире, сейчас будет игра Россия Премьер-лига, Анжи. У нас пока две ставки. Первая ставка Анжи по угловым матче и победа Анжи по матчу. Куда ты делал? Один xbet ведет по матчу. Так что такой по статистике. Потому что, например, Балбет в лаве не хочет вести угловые, они выкидывают только в перерыве матча. То есть первый побаивается немножко вести угловые в лаве. Очень плохо. Поставим. Да, P1 по угловым и P1 по матчу. Победа Анжи. Причина вкратце, ну, во-первых, Анжи дома. Первая игра, как бы, возможно, полный стадион, но и крылья немножко по составу ослаблены там. Вот. На основании давайте, ребят, сейчас игру посмотрим, как мы поймем для себя, потому что, например, если в лайве, когда смотришь, одно дело видеть матч, а одно дело его не видеть. Давайте посмотрим, поймем для себя, что происходит на поле, а дальше уже будем как комментарии какие-то давать еще. В принципе, мы готовы для общения, можете задавать какие-то вопросы, давайте только тактично там, сами понимаете, да? Как хотелось бы на равных общаться, и мы-то только с пользой для вас, ради бога. Играть, давайте только вперед, что. Все же по большому счету победители хотят быть, а не где-то там проиграть или затеряться. Да, он же дома. Один по один, не P1, P1 по матчу. Еще раз объясняю, победа в матче Анжи и победа в матче по угловым. P1 это двойной результат. То есть имеется в виду тайм-матч. Мы эту ставку не делаем, чтобы никого не вводить в заблуждение. А то вдруг сейчас кто-то правда P1 поставит. Мы играем результат по матчу. Победа Анжи. И играем результат по матчу. Победа по угловым. Анжи. Нет, не тем, что Анжи дома. Мы же, по-моему, говорили, что состав немножко ослаблен. Это же не имеет никакого отношения к тому, что Анжи дома.
покажись сам. Адрес, как бы говорили. Пожалуйста, 3-я улица Бухвостова. Хочешь посмотреть, приезжай, готовы. Собственная офис, у нас собственная офис, собственная. Приезжай, пообщаемся, как бы. Да что собственное? Я содержал Локомотив Москва, велосипед, вот, чтобы ты просто понимал. Если тебе интересно, приезжай, я знаю вся Москва. Приезжай на всех ветеранов футбола, все знают, я качаю, знаю. Это никто тебе скажет, вся страна. Кому надо? Мы не скрываем, опа! Не стоит. Да нет, понятно. Я говорю, что нужно сразу стоять. Ну так же, как Россия понесла. Ну вот он. Ну, что мне написать там на сайте? Да, давай, напиши там вот, по результатам, что там сыграно. Да. Сейчас, подожди, это... Так, здесь стоит один. Так, сейчас марафон еще. Ребят, можно пить. Вы можете не ставить, а просто отмечать те события, которые нами играются. А в дальнейшем вы поймете для себя, как бы стратегию игры, правильные ставки, неправильные ставки. Никто никого не принуждает, никто никого не заставляет. Если кто-то в чем-то сомневается, возьмите для себя, будет не 20 матчей. Как вы поймете себя, чтобы не деньги, что вы если интересно, потом 4 или 5, зависит от ставки, то гадно, поэтому из 3-4 результата. Таишев забил. Тоже нашим-то горели после первого. Ух ты, вытащил, короче. Так, надо устать. Так, сборную перестаем ставить. Сборную ставить. Что время? Конечно. Все время. За сборную перестаем. Так, а что сборная дает? Смотри, Россия Испания. 30 сейчас. Россия Испания, что дает? Да, Россия Испания. Ну там смотреть надо. Ну, вы посмотрите. Ну я единственное, знаешь, что, как обычно, Что дал? на крупном турнире 2 раза одна сборная, как правило, не выиграет. Вот исходить, если из этого, то тяжело будет. Испанцы непростые, ты сам видел с французами. 0-0 катали, в конце 2 завалили. Там, ну это молодежь, правильно. Сейчас я это, с Анжей разберусь немножко. Ребята на сборах. Да, маржу изучают. Что такое маржа? Игрокам важно, что такое маржа. Да. Что такое прибыль? Что такое, они не могут почувствовать, в кармане не шелестит. Что такое маржа? Дети. Ну, дети, конечно. Покажись. Кто зачем приходит? Девчонки, говорит, любят марафет, но жить не могут без конфет. Смотри, здесь еще упал марафон, да, это уже 1.70.
Анжи. 1xbet вообще 1.61, вообще убит. Сейчас закрою. А? Сейчас закрою. Вот Сити самый достойный, на равных 1.85 дал. Смотри, пошли глушить, перегруз такой пошел по душу. Ну, тут 1.79 еще более-менее достойный, хохлы дают. Тут парень матч вообще очудили, наверное. Паспорт пришлите, это какая пришлите карточку, пришлите это, пришлите то. Я говорю, по финалу ты что, когда это? И тишина, понял? В течение недели ваши средства заработают на сумму. Что ты здесь? Ждем матча, 300 рублей поставил. Молодец, чего? Идем, единственное, все можно проможу. Давайте отвечу один раз. А по 1.85 я же объяснял изначально, по 15% с каждого конца. Смотри внимательно. Маржа это прибыль. Ну что, давай будем какие-то или профессиональные вопросы разбирать. Там приходи, поговорим. У меня нет маржа, а завтра мне человек задаст вопрос, что такое. Я открыл. Давай общаться как на это. Сейчас будет игра, давай там пообсуждаем что-то, я не знаю. Играем, как мы предлагаем ставки. Или мы играем, или не играем, как нет желания поставить, но это ваше право. Можно как бы отписываться, там не извлекать. А можно как бы отследить. Грамотный человек, я считаю, если он в чем-то сомневается, он возьмет для себя отрезок 10, немного какие-то наблюдения, поймет. Одна ставка сыграла, вторая не сыграла. Но опять же, еще раз говорю, процент от вашей суммы, которую это ваше как бы право, как вы будете играть. Единственное, вы должны понимать, что если у вас одна ставка не сыграла, следующая ставка должна быть как минимум удвоена. Следующая ставка у вас также ставка и вторая плюсуется, вы понимаете, играли сумму, и следующая ставка тоже должна быть удвоена. То есть только так. Математика. Все разные. Это может быть футбол, это может быть баскетбол, это может быть пляжный футбол, это может быть летний NBA или ВНБА женская, или еще что-то, или статистика из матча. То есть разные ставки. В зависимости от того, та ставка, которая как бы действительно должна принести результат. Все остальное обсуждаем. Но только давайте как-то это немножко с уважением хотим сделать, как бы, чтобы сыграли какой-то из этого и урок, и извлекли, и получили прибыль. Все остальное. Ну что? Да, по 1.9, 1.97, ну 3% и 0.01. Ну что? Ну давай, сколько? Вот, давайте еще, сколько будет вопросов? Мне просто интересно, кто-то вот математику хочет проверить или что? Давайте я положу калькулятор, чтобы мне не заморачиваться. И буду считать. Вы мне весь вечер будете задавать эти вопросы с коэффициентами, а я буду считать. А другие люди, те, кто хотят сыграть ставки, дайте вот это вот. И будут понимать, чем люди занимаются в эфире. Ну, 5 раз подряд, ну, значит, вы поймете, с кем вы имеете дело. Если 5 раз подряд мы проиграем, вы должны понимать, да, что как бы здесь общение должно быть закончено. Если 5 раз подряд этого не произойдет, тогда уже как бы давайте как-то это. Пока на сегодняшний день сыграли 5 из 5. Первая игра, еще раз повторяю, была Зенит-Динамо. По угловым тотал меньше на матч. Стоп, 3 ставки было сыграно. Победа Зенита по матчу. Зенит не проиграет при счете 0-1, когда он проиграл. Была сделана ставка, если кто внимательно следил за трансляцией. Они ставили. Но, к сожалению, так произошло.
И по угловым до матча была сделана ставка тотал меньше. Еще раз повторяю, результат по угловым по матчу «Зенит-Динамо» 6-1, 7 угловых. Нам надо понять в чате с одного, все друг друга знаем. Бывает у профи лузы, но бывает, да, бывает лузы, но профи рознь, правильно же, ребят. Если занимается 20 с лишним лет этим делом, и понимает что-то, а кто-то, ну, основываясь на фартах, и послушать других людей, те, которые также ведут какие-то репортажи, и понять, как бы, с кем вы общаетесь. Кто какие результаты дает, кто. Я вам могу сказать, я знаю многих людей, профессионалов, которые либо слушают кого-то, либо списывают результат. Кто ведет репортаж? Покажите мне в России, кто будет вести 16-17 часов репортаж. И он открыт. Он не закрыт, что его не знают. Кто? Конкретно, фамилия, имя, отчество, кто такой? И кто вообще спортивный, понимаешь, что дело? Кто он такой есть, и что он говорит конкретно? Есть такой человек, который видит? Мы хотим сами увидеть этого человека. Потому что многие тренеры говорят, я тебе дам ставку, а сами закрыты. Дайте денег, перечислите, непонятно. А мы открыты. Да, у нас задача огромная, набрать огромное количество людей, чтобы это было у вас не 100 тысяч, 150 тысяч. Все видели конкретно. Это, Лехе надо набрать, там, узнать, у нас, короче, полностью трансляция, если здесь не хватает этой шкалы, мы дальше как бы можем включать, а? Вот вопросы постоянно задаются, кто в синей кофте. Это человек в свое время содержал Локомотив. Локомотив Москва, футбольная команда, такая в Москве существует. 94 год содержал. И ладно, все равно содержал, всех содержал. Чтобы понимали, как бы, ну, с кем как бы общаетесь, так вот, на минуточку. Играет за ветеранов Локомотив. Со всеми звездами играет, все играют. Негасящие звезды есть турнир такой. Играют ветеранские команды. Спартак, Локомотив, Динамо. Все люди, те, которые в нашем большом спорте, футболе достигали каких-то высот результатов. Мы играем 20, скажу какого, 24-го на торпедо играем. Приходите на торпедо, кому интересно, посмотрите турнир ветеранов, посмотрите. 11 часов утра будет. Торпедо, да. Финансирую, помогаю спонсорам, если команда бывает. Что еще вас интересует? Мой дом, мои дела, мои все офисы в Москве, дальше. Вам тоже не мешало покушать, если вы, ладно, что? Ну что, это страшная вечеринка, надо встать, понимаешь? Мы же не знаем, мы же не в телевизионном экране находимся, вы сами прекрасно понимаете. РЖД содержал, ребят, это когда вы узнали о Локомотиве. А вообще, вообще. РЖД, знаете, кто такой РЖД? Господин Барин был никто, они были нищие кого. 94 год. 90 начал помогать дальше. Понятно, да? Вы знаете, кто такие. А после 95 года вот уже пришел господин Якунин, остался держать РЖД. Сейчас Мороз. Не надо фактически РЖД, лишь Иванов. Осипов Иванов, министр. По каждому игроку, по каждому человеку Локомотив могу что-то рассказать. Чтобы вы понимали. И почему они не играют, что не играют, какие проблемы Локомотива. Всех знаем. Если у вас есть вопросы по Локомотиву, могу ответить на любой вопрос. Так, что дальше правильно ставить? Как фамилия? Фамилия Дрожжин, скажем, фамилия. Дрожжин Виктор. Виктор Дрожжин, можешь спросить любого. Там вот как бы вы где выдергиваете, там термины, еще что-то. Есть Виктор Владимирович. И на сайте посмотреть, как бы все открыто. Что, как секретов нет никаких. Если
журналистом назовите, все меня все так. Скажите, ты мой человек. А лично я нашел, чтобы ты представлял кого-то здесь футбол. Дружище, ты так и до сих пор сомневаешься, что я не знаю, что такое маржа. Я тебе проще отвечу. Я знаю, сколько я выиграл, и знаю, сколько у меня осенний, понимаешь? Если ты ложишься и встаешь с этим словом, то это твои проблемы. Вот когда ты научишься чему-то и что-то такое подобное в жизни сделаешь, и тебе люди поверят, вот тогда как бы можем на равненьких пообщаться. А так я тебе говорю, если ты хочешь пообщаться, похами что-то, пожалуйста, офис, адрес есть, приезжай, есть телефоны контактные, в любое время. Старый, не старый, ты же понимаешь, ты не всегда будешь молодым, правильно же? Сейчас, Когда-то тоже будешь старым. сейчас вот проходит, сейчас знаешь, что проходит? Такой вот человек. Сегодня вот день рождения у Олега Шишкова сбежался. Нет, который, а зачем? Сейчас должны были сейчас все быть на месте. А, зачем? Попозже, попозже день рождения сегодня. С вами. Там вся Россия сейчас собирается. Марина Казаева, все приедут туда, понимаешь? Нет, зачем? Ну люди, господи, зачем что-то? Я просто объяснял, что Я же говорю, если вы хотите пообщаться, есть адрес в Москве, приезжайте, пожалуйста. обучайтесь, смотрите, все сделал. Все для вас. Сделай. Или я говорю, вы корректно общаться. Ну, это хорошо, я говорю, таите, оно сейчас должно немножко. Она и вам на ноль попадает, потому что сравнять как акцент повысить. Так Ну, что какой там внутри уже, не таите, а португальцы опять забили. А? А, да. Да, и по прямой там заходит. Нет, какой? Да нет, она не переживает, не волнует. Президент жить. А? Президент жить. Ну, ничего страшного, 20 лет, все впереди. Я приветствую такой возраст. 20 лет, это самый рассвет. Я только вспоминаю с завистью такой возраст. Самая сказка в 20 лет. Все впереди, все возможности, только вперед, ребят. Да, Дрожжин Виктор Владимирович, правильно, родился в 54 году. 23 мая. Ну, в Сибири, из Сибири, я уважаю сибиряков. Давай не пускай. Понятно, Что мы все с России. Понимаем друг друга. Готовы помогать друг другу. Мы открыты, пожалуйста, ребят, давайте общаться, давайте что-то как бы вместе. Игровая карьера за Гиганта 1 матч. Воскресенск. Вторая за Коломну. Но идет карьера, у меня после Державской. при чем здесь карьера? Карьера. Я связал сколько команд. Я сколько связал команд, смотри внимательно. Смотри внимательно, сколько финансировал и содержал команд этот человек. Влад, может, я видел в конторе, не знаю. Я так по Москве-то знает, в конторах-то все. Кто из старичков, кто сначала, изначально. Ну, спрашивают, как звать. Да. Мир русский. Влад, так поспрашивай по конторам. Тебе скажут, кто. Приезжайте в гости, увидите, все вам понятно. Мы же не прячемся в онлайне, где-то прячемся. Так все раз вышли и все, до свидания. Дай какую ставку, спасибо, Сэр. Да какая разница, дружище, кто наворовал, не наворовал. Тебе же никто не мешает заняться тем, чтобы у тебя было какое-то финансовое, правильное благосостояние. Мы только кто воровал,
вообще такие разговоры? Вал, тут не важно. Мы разве чем-то незаконным занимаемся? Занимаемся легализую, пожалуйста, все, вот компьютеры, телевизоры, все заработано. Какие-то разговоры просто они некорректные, детские, я не знаю. Ну, если вы как-то стараетесь общаться более как-то, давайте, я не знаю. Нас же объединяет что, спортивные темы или еще что-то. Как бы здесь речь идет о спорте, не больше того. Мнение, еще раз повторяю, приезжайте, кто не может приехать, давайте так общаться, как переписываться. Так, ну все, быстро. Ой, Испания, Россия, что Испания, Россия, пожалуйста. На скоро 15 минут будем говорить, о чем Испания, Россия, потому что Матей Палетов наш выиграет, обычно редкий случай, два матча. Большой крупный турнир, тяжело. Хотя неплохо играет, я могу сказать. Но тут большое значение гол первый, конечно, быстро. Голос хороший, по проверению. Хороший. У меня уже лук играет. Правильно, значит, надо включить голову и противоречить закону. Тем более в нашей стране надо быть намного внимательнее. В тех 90-х годах была возможность зарабатывать. Сегодня зарабатывать сложнее, все понятно. Очень сложнее зарабатывать. Раньше была возможность. Какие форумы остались, могли бы посоветовать вам? Но, честно скажу, я ни форумами, ни какими-то комментариями никогда ни у кого не пользовался. У меня хватает как бы моих знаний и того багажа, который я еще заработал в 90-х годах. То есть, скажем, играя долгое количество времени, ведя статистику и обращая внимание на какие-то моменты профессиональные, и это дает результат, и со временем начинаешь что-то понимать. И вам также советую посмотреть, понаблюдать за ставками. Я еще раз говорю, кому-то если не понравится, никто никого ни к чему не принуждает. Либо играете, либо не играете. Все, ничего большего. Зачем? Ты не бегай от него. Зачем ты бегаешь? У нас тут две собаки. Одна собака Честно, по поводу форумов ничего не могу сказать, я ими не пользуюсь и ни с кем не общаюсь. У меня как бы есть много знакомых вот из спорта, как бы с кем можно и есть о чем поговорить, что-то, что если есть интересно касаемо каких-то игр, еще чего-то. А форум, может быть, я просто другого времени, рожден в другое время, когда ламповые телевизоры были. У нас не было там. То, что есть у вас сейчас больше возможностей. Это в любом организаторе. Не, ну что посоветуете по поводу форума? Ну ничего, я не могу ничего. Все можно нагуглить. Виснет опять этот комментарий, видишь? Да, Пишется, она полная. Все, запись не идет. F5 можно? Давай. Надо F5. Да. Вот F5. Надо нажать? Да. И что Да. потом? Ну да. Алло, что было? Ты знаешь, я думал, такой крем вот первый сами кричишь. Что напишешь? Напишу. Этот, как его? Я думал, что здесь первый тайм может быть это. Совместными усилиями мы поможем нашим ребятам. Ну что там, обновился? Обновился? Как минимум, выиграть подряд турниры юношеские и молодежные в возрасте 19 лет. Дело в том, что наша школа является чемпионом Европы категории до 17 лет. Я 2 года назад как раз команда, которая выиграла этот титул. По сути, Леша, переведи. Леша, переведи. Это тоже тяжелая. Так не бывает, естественно. Осторожно. Помню, народ. Надо у Лехи спросить. Можно?
А как? Ты так и не открыл. то- Открыть нет, так. Нет, там ты не посмотри. На сайте ты не посмотри. Это надо. Именно. Вот сейчас спросить можно. Кого ничего не прочь, то сколько сразу. Да. В чем 20 лет еще можешь спросить? Ну, я слышал, что... Все, он сказал, Ну вот, заработался. что ты Давай, все, трансляция не рассказывай, Да смотри. работает, идет. Но сейчас. работает? В YouTube Что дальше уже не дают, по-моему. а мы победу. Включись этот, как его, этот, нам этот, Ляжешь. включи, вот, команда, какая команда? Вот, 3-2, видишь? 3-2, я тебе говорю, там. Что я тебе тоже 3-1 вели. Я тебе говорю, они тратят очередь, такая команда, она наша выигрывает. Третья команда, во-первых, она здоровая, физически, очень физически здоровая, ребята. Физически сумасшедшая. Интернет что? Четыре года, да? 4 года. Знаешь, что давали? Я хотел сказать, 4,5 давали за 1,75. Португалия больше не давали. Ничего не пропускает. Не пропускает нам. Она играет, Таити, конечно, играет паршиво, очень много паршиво. Впереди играет еще, а в обороне очень много. Слабо получается. Работает все. У меня не сделал, знаешь, там в России написано, что я Мурманск играл, написано. Что, в Мурманске? Ну, конечно, тоже написано, Мурманск. Виктор, кому еще доказывать? Зачем? Ребята, Все годы играл, да, 2 года, там, 75-76 год, если Лерик вообще на интернет не было. не, сейчас просто понимаешь, как бы немножко вообще другое воспитание. Я бы, например, даже постеснялся вопросы какие-то задать, там, или нахамить. Раньше воспитывали уважение к старшим, а сейчас чего воспитывают? Смотри, первый тайм, еще ничего. На это мозгов хватает. Это очень осторожно, надо никто не полезет. Смотри, первый тайм. Саш, ты написал, Саш, ты написал ты про матч, про Анжи написал, что? Нет еще. Напиши, Саш. Сейчас Наш босс на что не первый, ничего головы. Мартин, хорош. Как раз встречался, дубль играл в Ростове, и он это как бы, я знал, послал, трудно, молодец. Спартак, Одесса, чемпион мира, поэтому не исключал. Да, тяжелая игра. Испанцы атакуют. Да, тяжело. Ну, 2, оба. Хорошо, великолепно. По-моему, играет финал, да? На каком-то матче, на каком-то играет в Испании, России, так быстрее вообще. что мы написали. Нет, да, то, что мы писали, 3 ставки. Все 3 из 3. Сейчас. Там. Да, знаешь, что Испания, Россия нельзя? Угла не дает, единственное. Там Испанию надо по углам убрать. Да, там угла, она больше здорово по углам. Да, она совсем не все. Здорово, да. Еще один. Я сейчас закидаю. Они перебили, а там машины стоят. Она не очень здорово. Да, вот это я написал, кстати, здесь угловые. Да, угловые. Забыл сказать. Вот я написал. Угловые это минус 1,5 давали и победа первая. А что потом Марию Ну видишь, вот что значит отвлекаешься вот на такие. Смотри, что на Марию сейчас. Напиши, что на Марию смотри, пожалуйста. Да, любой открой. Да. Не. Подожди. Это давление. Подожди. Слабенький. Готово, да? Этот как? Марафон. Как он не забил?
Ну, две игры испанцы не могут. А давай, В Испании 2-25 побед. ну давай Испанию нагрузим, я считаю, Испанию нагрузим. Ты нагрузишь, наш оборот, еще испанцы сильнее. Саш, дай ставь испанцы. Да, сразу говорим, ставим на Испанию. А, ну там, везде, поменьше, по-моему. На 3 всех ставим Испанию, Испанию. Все, подожди. Вижу, висит. Я думаю, что выиграет. Висит. Висит, да. Беседуем. Не, все нормально. Давай, на 3 всех ставим. 12 падает. Да, как раз все ставишь. Ставим. С 2.25 на 2.12. Ну какая разница? Смотрите, я ставлю на победу Испании. На победу Испании ставим. Мы на 3 систему. 19-летний чемпионат Европы. Европы поставим, на 3 победу Испании. Победу Испании ставим. Потому что испанцы сильнее. Италия не могут. Это очень сложно, очень сложно. Подача прострела. Все в порядке. Успели, нет, поставить. На одну ставим, еще на 2 сейчас поставим. Всего лишь 1 раз. Это второе. Вот, а тут вообще победу убрали, да? А, это же. Так, это главы. Где события? 2-1 Бэтсити. Ну как хорошо ставишь, Результат Орландо какой-то несет. 1.97 падает. Так, поставим. Смотрите, коэффициент падает. Из последних сил показать, на что ребята способны. Испанцы продолжают. Висит корова. Да висит. Еще корова висит. Да, угловых куча. Аккуратно мы звонули. Да. Не пробую, я там Поставил, успел, нет? висит. Подождите. Интернет включить, да? Потому что у нас еще грузится. Все, загрузился. Страшно. Что у нас? Я запись хотел добавить. Ух, как он. Митюшкин. Давай, да, мы загрузим, не успеем. Ставлю висит. Был ворот. Ну-ка, ну-ка. Такое. Отсюда тяжело определять. Надо линию видеть как бы. Что, не дает? Че не дает? Успели? Вот они, да? Вот его ровно до 19. Вот. Блин, вообще. Спартак Москва. Я говорю, Ростов. Ничего, я влетел, да. Ну видишь, вот начинаешь отвлекаться, не ставишь. Что, на тряпке приятно? Да, значит, сейчас я... Посмотри. Вот сейчас, да. Да, здесь идет, а там. Да, пишет. Вот. Были молодые очкарики. Сейчас по очередь полюбят. Ну дети общаться вот вообще. Я не знаю. С ними вообще вот. Так. Это вроде. Он за денег заработает, еще оскорбит, понимаешь? Да
Ну, он не за деньгами приходит, он приходит патрулить. Патрулить приходит. Ну да, может. Патруль скоро закончится. Сейчас закончится. Понимаешь, сейчас бесплатно же. А когда начнется, халява закончится, понимаешь, будут заходить, чтобы зарабатывать. Потому что это все, это баловство. Вот просто заняться нечем. Скучно ему. Сидит, скучно. Да, там темнеет быстро же. В общем, я пишу, что ставка по матчу Мордовия. Да, победа Локомотива. Выиграла. То есть, ну, как мы сказали, вот на первый тайм выиграла. Сейчас какие Потом Мордовия Локомотив выиграла. Или забей это, какие Сейчас забей, какие поставили ставки. Хорошо. Каким? Значит, мы поставили, значит, Россия, Испания, победа Испании. Россия, Испания, победа. Коэффициент более двойки. Коэффициент обязательно писать? Не обязательно. Давай, да? Ну куда ты сюда-то убирать? Смотри, видел? Куда еще? Ему 5 метров. Он туда мяч. Ставка Россия, Испания. Что писать? Победа Испании. Что еще? Анжи, коллеги совета. Победа Анжи по угловым. Победа Анжи по угловым. И победа матча Анжи. Победа. Он не попал, ё-моё. Как он не забил, а? Что он попал? Все, да. Значит, ставки по матчам. Россия, Испания. Победа Испании, Анжи, Крылья Советов. Победа Анжи по угловым и победа Анжи в игре. Не увлекайтесь большими ставками. Начинайте с минимальной ставки. Ну, как бы... Просто я не знаю, как вообще не забил, я даже не в одну клейку у нас некогда. Сейчас вот смотри. Смотри. Вперед. Ну, хорош ты. Чуть ниже там сидел. Да. Или чуть в сторону, да? А, по центру, чуть в сторону там. Хотя чуть в сторону происходящего. Что, Анжи? Он же тоже шаг попал. А что свистит-то в корпусе?
смотри, эти плотненькие. Вот думать надо, чтобы хорошо, больше. Давай, ты просто играй телевизор, я понял. Можешь помочь? Сейчас играем, не такие значения. Ников тянет. Похоже. Все не тянет с футбола, похоже. Нет футбола? Нет футбола? Ага, конечно, это футбол. Что, плохо? Нет, конечно. Может, втором забили. Что делать? Что страшно? Так. Анжи Крыльев Советов. Скидываете этот прогноз, да? Анжи Крыльев Советов. Да. Анжи по угловым. Говорили. Ну, в этот чат скинул все равно. Вообще 3-4 идет 30. Расширить сможешь этот? Да-да, научи их компьютер включать. Изучать компьютер, не надо, нам по 60 лет. Мы деньги зарабатываем. Мы все платим. Только этот молодой изучать. Ой-ой-ой, закрыл. Смотри, 34, а сколько это на этих подпускает? Там все играет. Да. Давай, Леша. А что нас знаете, мы все правду говорим, мы ничего не берем. Мы все матчи, все. У нас сегодня все матчи, у нас плюс собака еще угадывает, у нас все матчи. Собака, да. Ну вот подъедет. Смотри, Ой, ну оба! пустые не Не попал. попал пустые, ё-моё, 4-3, ё-моё. Ну что, выходили, что насыграл? Давайте искать, желаете? Туда вот сюда вот пульнуть, пожалуйста, есть. Да, то, что мы это, как бы результат надо написать, что результат Нет, объявлю. Испании. Молчик, обыгрывай, давай. Пошел. О! Да нет. Оп-оп. Не успел. Здорово. Так будет здорово. Так, да? Вот это Я там на Рождество был. это можно дать. Ну, обязательно. Блок стоять, везде вовсе, везде стоять. Воду. И воду обязательно. Это я вам говорю точно. Опрыскивать воду надо. Ой. А что там по угловым? Да, Ну, а если такая... интересно, что там по угловым. Победа по угловым. Кто? За Анжи по угловым победа же там. Ну, какой же по угловым? Скажу. Момент в море. 0-0. А что, почему 0-0? Один Первой вообще- главой, что ли? Нет, почему надо? Отлично, подарили. Первый главный, да. Первый, один ночью. А главный Это один. не за 26, первый. А? За Там 26. 26 тут первый главный. Да сейчас что-то раскатаемся сейчас. угловым. Ну а что, ну видишь первый, а что, рассказывал, ну Качкарь знает, там, да, 45 градусов. он норку показывает, 35 да. 35 минут? Ну да, 35 да, я с ним разговариваю, с ним, здравствуйте, что не вопрос. Они улетели, я же на сборах, блин, вас с этим, улетели Саша. Вы платный сайт, Везде победа. называется спецставка. Спецставка, это значит, будет практически 100%, ну может быть это, там, какой-то может быть, будет проигрыш, но фактически это будет спецставка, она будет дорогая. Мы ее будем знать сами, примерно результат. Ставка специальная. Мы... Потому что мы знаем, что вторую лигу будем там давать.
Да, первую лигу будем давать. И чуть попозже будут агенты сидеть. И на первой лиге агенты будут сидеть, и агенты будут сидеть на каждый матч. Да, не забывай. Идея взялась почему? Потому что за прошлом году мои товарищи заработали 8 миллионов долларов. Высветление математики, высветление, но он играет много. Мне надо каждый матч ставить агенты. Да не, Я первый думал, так и думал, что ничего. Но увидел по моменту, по штангу мерят. Да, здорово. Да. Ну что, как дела? Идет трансляция, видео. По такие есть. Ну, понятно. Понятно. Да, все. Потихонечку начинаем. Ну, пока крепитесь. Пока наладит. Да ну, наладит пока, потому что было очень много. Там Леша наделал, там всякие с камерами проблемы, с этими. Пока время требуется, одно время. Через месяц-полтора наладим, все нормально. Ну, конечно, какие сказки не бывает. Давай. Бюджет на сезон составляет 25 миллионов. Крылья Совета, здесь апеллировано суду. Плюс-минус. Сулейман даст, понимаешь, Сулейман даст деньги. А это бюджетные деньги, все скользкие деньги, все бюджетные. Да, это слишком есть как бы. Теперь как бы. Нет. Знаешь, она хорошо первый этап, до по-угловым там отъезжает. не, ну Да, по-угловым надо было португальский, не надо бояться. Отдай. все вот эти разговоры, они ставки не делаешь, а Ладно, отвлекаться. помимо Во сколько сразу? завтра чемпионат России играть, или две. Во сколько там начало? Что-то нет. Это самое. Да, блядь, ё-моё. Ну, Лехе позвони. Куда ты опять ушел? Да я пока. Надо установить трансляцию. Звони. Ё-моё, я сейчас играю, сейчас, ну смешно. Никто тебя не атакует еще. Как нажрался, сейчас надо, улетел. Это самое. Трансляция сейчас идет. Видно все? Ну здорово, великолепно, отдай. Че? А сейчас? Знаешь, собака не зря перед ничего не говорит. Надо тренироваться. Первый Должно быть видно. Теперь момент говоришь. Ну а что там, сколько? Че? Сколько человек там? Не знаю, около 11. Понятно, все, давай. Что, неинтересно? Я говорю, чуть пообщаюсь, чуть я не знаю, все, больше не комментируешь. Ну да. Ну забивай! Как
Забивай, ну такой момент, ё-моё. Забивай, ё-моё. Попади, ё-моё. Ищет. Но он зря внутри попал. Ориентируй, да? Понятно, на всю страну шаришь. Блин, головой. Да. Пораньше. Ой, здорово. Сиди. Переклад. Сиди. Есть. Сиди. Испания. Ставим на Испанию. Сейчас коэффициент упадет, конечно. Понятно. Что там на пляжке происходит? Чемпионат, кстати. Все? Да. А 22 начинается, смотри, баскетбол, это как финал, мы не проспали. Да, кстати. Нет, Нет, еще не возможно. 22 минут. Сейчас надо объявлять. Сейчас не игры было. Сейчас я напишу. Да, напиши эту игру. Это баскетбол. Кто еще вспомнит, сейчас все будет баскетбол. Молодежка. Испания. Чемпионат Европы, финал. Летний. Испания, да. Сейчас Сербия туров вынесли. Выиграли приличные деньги. Первый после порядка вынесли. Игру вынесли. И вынесли второй, третий счет. Так. С другой стороны. Отсюда Испания, ну вырежи мяч. Вырезать дали, там два нападающих. Ой. Ой-ой-ой, как он там не забыл. Да, момент. Там сложно пенальти, там такой пенальти. Там плотно все. Знаете, Николай в футбол играет, но уже никак часто бегает. Да, вот пишите, вот пятчика играет. Пока не пятчился. Башмак поставь, все. Поставь башмак. Поставь башмак. Если говорит, был тип, рад башмачок. Сейчас Кирилл Николаев подойдут и все его. Да, ворочик, смотри. Тяжелый удар. Ну, нам хорошо, потому что начали. Если забит первый, Надо головой. примерно первый ничего. Как боюсь, я первый. Рискованно, потому что очень много моментов. Да. Пошло мне сколько ударов пошло. Не, Сейчас сказал, что я сумма, а я такой, с первой минуты. Низовка, да, низовка может пройти. Ты знаешь, бабушка. Пожалуйста. Опять разговор удара, да? Если понять, Куда 40 метров ты бьешь такой удар? Что? прямые мячи. Так. Это. Конкретно. Будет
связывает. Завтра. Все, понял. Внизу какая-то, да, низ, ячейка, короче. Ну, он не пойдет, надо сказать. Ну, мне раньше понравился, там было 80. Ну, откуда? А если просто проще взять? Не ноутбук, а что-то. Она просто наверное. Какое кино смотрел? Чтобы не увлечься, Сейчас маршрут с министром Калужи. Привет, из-за этого немножко выбился с этим, поубивался. Сейчас играли, готов. Ну, конечно, там поиграл, немножко там поиграл. Сейчас нога немножко все, то есть нога уже. Я просто 100 мяча не мог. Я вышел, вес, знаешь, сначала играю, вышел сначала. Еще мне там вот этот эпизод, который он сказал, что я сел на мяч, он не засадил сзади. Он просто не видел. Ну как я сел на мяч? Объясни, как. Да, вот этот эпизод был, он эпизод был как. Я увидел, я вижу мяч, он говорит, я не увидел. Ну что не видел? Я говорю, каким образом я сел на мяч? Каким образом? Что, я просто ну, пишет. Ты болен там, поле, что там? Потом штрафной, ну, до ворот еще линии, там, 100 метров. А поле вылетает, он говорит, как может так? Он меня сегодня не убил, понимаете, пришел, ну, много чего сломал. Я тебе отвечаю, что он начал обучить все. Меня, мы играли, что серьезно здесь была игра. Вообще, и все не играл. Молодые. Короче, мы все не играли, как 7-4 забил. Да, все 4 забил, как там, пацан, если... Еще Вещаков, все еще Вещаков, я говорю, ты что, 10 лет, ой,
Нет, он его выиграл, 4 добился. Да, я его начал, он думает, он начал учить его как футбол. Ой, пойми, тебе сколько лет? А я его не видел вообще в глаза. Ну как дал, я вам даже как его. А, ну, так делать. Блин, ты сейчас не ходишь туда. Ты знаешь, вот я играл с ним. Ну, Сень уже каким ударом может. По Wi-Fi? Да что там играли? Сень, как нога, Сень? Нормально нога? А, собака чего угадает? Слушай, сегодня был народ, я не играл, я класс. И, короче, синица, не надо, приехал. Все, сюда. Собака будет. Мы нагрузили еще, что не проиграли там. Да, нагрузили. Было 1,67 на победу было, а потом дали со скоком 1,85. С иксом даже, был с иксом, даже не с нулем, а с иксом был. На с иксом даже был. Да, нет, забили первый тайм, это первый навик выбор. А вот так, знаешь, я считаю, смешной метод, Дюба, конечно. Очень. Он упал, как будто его, знаешь, его никто не... Он чуть запаранул там рукой, ну, Зенит, если... Да. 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 Я не поехал с ним на день рождения, передал там. Да нет, нет, я с ним не знаю. Друзья, на пару. Ну не пару, они просто, знаешь... Так я должен на пару. Просто приехал. Игорь такой, ну... Нет. Да, честно, я вам скажу. Ну, бегать может, но она бегает уже на своей бегает. Да. Ну да. Он даже пробил. Нет, я уеду. Еще не сделал. Зачем? Я поеду. Потому что Гулиев тоже Рустам лоялся? Не понял. Тоже. Ну, у них там как? Ну, у них там коробка висит, я знаю. Да. Да это обычная система Он неплохой, конечно. А вообще-то, может, да, обычно должен вести отводиться местный тариф. У нас 50. Остановиться. Это не сборная телеканала. Да. Сложилась работа, а вот что с Гетом, что с Андернетом, что с Асфальтом, получалось уже довольно неплохо. В
в свое время он работал с который самое интересное, тренеры в Бельгии у него очень был пресса, они очень серьезно отзывались. Он, кстати, игрок был довольно успешно, 2 раза со сборной Бельгии выиграл чемпионат. Да, посмотрите, окей. Сейчас баскетбол начинается, молодежь. Давай ты подумай, хотя бы сутки. Можете как-то, давай, говори. Такой стиль, с которым приезжает на чемпионат. У меня вкус. Того, что Ой, тяжелые игры. А вот эти вот Момент. не, ну он же через 3 минуты баскетбол начнется. Ну что, не зову его? Давай. По форе отпустим. По форе не зову, не А сколько дает первый? 34. А попробуй, не забудь потом начать. Ну да, смотри. Единственное, был Сити, я не видел. Потому что они были. Нет, подсидеть нельзя, только Две НСБ и марафон все. Потому что подсидеть, да, нужно Арабия, Испания. Начинаем играть, первая четверть. Дают 34 средняя. Играем по схеме 1%. Если первая не играет четверть, 2%. Потом 5. Потом 5. По этой схеме. Финал игра будет тяжелая, упорная, поэтому как к низу. Какая-то четверть. Чемпионат Европы по баскетболу, финал. Сербия. Смотрите, есть. 1 СБ, да. Поел? Боишься? Ну я понял, значит надо еще программу для новую программу для рекламных локаций. Углы 1-1, да. Немножко тяжело как бы идет. 90 решили вот так. Ганжи по матчу, победу по угловым ножи. Ну и что? Если кто смотрит игру, сами все видите. Происходят определенные проблемы, со временем будет все налаживаться, и как бы, чтобы было все нормально, происходят такие непонятные ситуации. Видео периодически пропадает как бы. Все еще. Купишь.
Серверное пространство, оно недорогое. Да. Станешь, да. Ну, главное сейчас нет. Ну, подожди. Надо сейчас сделать сначала. С Лехой. Скажи ему, в Ютубе нету изображения. В Ютубе Пропадает изображение. пожалуйста. Чё? Леха, во. Как ты нас не соскочил? Он, наверное, Мишу перезвонит. Да. Алло. Лех, что-то в Ютубе изображение пропало. Что работает? Ну я понял. Не, он то появляется, то и попадает, как бы, знаешь, такая. Ну понял. Ты мне скажи, ты не видишь вообще, сколько там человек на сайте? Ну, это видишь, как бы... Ага. Алло, короче, общаемся с людьми, пообщались, как бы, ну, вроде более изменяемые стали обращения, то есть пересталось хамство, что почему. Нет. Стали. Нет. Интересно. Камера такая и микрофон такой, надо строить звук. Со звуком небольшие проблемы. Потому что 3 телевизора... Нет, интернет, поговорить с ними, как бы, ребят, сказать, заплатили, давайте. Конечно. Совесть должна быть у людей. Можно уже. Конечно. Что хотите, пожалуйста. Спички у меня нашли. Да. Со звуком, видишь, проблемы. Я думаю, что с звуком решим. Не, ну так-то в целом слышит. Да, понятно, я понимаю. Потому что есть бывает, видишь, подвисает, попадает. Он пишет, видишь, это Татьяна. Что со звуком? Ну, звук в ближайшее время решим. Все же... Вот можно? Ребят, только Два раза. одна пробная была.
этой трансляции будет Нет, круглый 2 раза. отладить. На микшер, да. Ну вот, видишь, А в офисе на том Ми- великолепно. на- 2 раза. Нет, ну хотя бы один. Чё, выключил? Это выключил, а включил. Все. На микшер. Что там? Ну, поближе. Алло. Ага, что там? Алло. Поближе, может, сюда. Все полно. Да не, нормально. Вот это. Алло, да. Все нормально, что есть. Все. Здесь вот Всё отлично. надо Не, что-нибудь просто единственное, я говорю, отрегулировать что-то надо. Посмотри, все там нормально, на полную шкалу ставишь, это дергается все. Да, нормально. О, ребят, какая-то. Держи, я Немножко желтый. Вы Один из год. Уже 3 больше. Не за- все, Да. за- Давайте. Да. все. Ну, не появится.
1. А это Хотя Сейчас. того нет. ты говоришь, Аппарата. Вместе. проиграл. Еще Кидает. Ура. Плюс. давай, давай. Ё-моё. Надо. Шпалка.
Давай, повеселее. Население не умеет. Куда? Давай. Андрей, Ты зачем ты отсюда бьешь? куда ты стоит нападающий? Я даю тебе. Ставить может так лучше. Что, марафон дал поставить в баскет? Да, Не дал? Вообще не даешь? может так лучше. Защита О, есть. Нет? Нет, какой? Вау. Давайте вау. Чумазый. Да, плюс полтора. Да, плюс полтора ты сказал. Чё, ничего не сказал? Плюс полтора ты сказал, Да дружище. нет. Ну как он сейчас не попал? Ну как сейчас не представляю? Вообще никого нет. Ну, исполнение. Да. Хватает, зачем? Да. Лавы убрали. Куда ты? Давай, ну давай попрессингуй немножко. Что-нибудь вяло вообще все. Поактивнее. Поиграй. Убрали. Не дай. Да, красавец. 10-12. На минуту они ничего не дают, чтобы еще где-нибудь атаки две смотрят. Тогда будет нормально. Сейчас 10-12 будет тратить. Ну, видишь, эти ватры пошли, начали бегать. Давай, 11 может. Надо было с плюсом, когда шли эти сколько. Сразу 6-12 плюс пробовать сразу. Смотри, я не вижу, выплюнул там. Я из 12 выплюнул. Да, выбросил. Кажется. Из 12. Сколько? Спокойно, не спеши. 11, 24 секунды атака, вот еще. Держать. Блин, трешку не стал. Отлично. Куда ты едешь, Мимо? Куда ты, Мар? Что там, 24 было? Парень хороший, парень. Шедевр. Косный, парень косный. Бескалькосный. Ну, косный, привет, косный. Да, 24. Много, не понимаю. Какой-то вообще чё. Сумасшедший. Умеют. Взрослые так не кидают. Очень тяжелый бросок. Смотри, тоже тяжко бьет. 28. Надо, чтобы вот сейчас вот эта атака еще не забросила. Ну, ты что, если они шли? Две трешки. Валит. Есть, нет. Ну, фол будет. 28-30, две атаки. Правильно. 34-36. Ничего, с две атаки не забудет. Может, штрафный сможет. Еще есть. Нельзя было. Откуда тут нет возможности?
Еще он ищет. Смотрит. Че? Ложился. Два, да? Надо бегать, как сумасшедший. Тридцатка. Трешка. Попал. 33. Все, уехать. Здесь надо переставаться. Я тебе скажу, не сколько опасно. Да не, они где-то запуск у них будет. Финальная игра. Просто первая. Сейчас посмотрим. Так что 34. Забей. 35. Угу. Нельзя. Ого, еще раз трех. Ну, это хорошо, что они много накидали. Ну да. Сейчас во второй ничего не было. И во второй пробег тут. Пика. Да, не как сумасшедший. Я тебе сказал, пробег нельзя. Пробег. Ну, ты куда не и другие. На 21. Это пробег. Не так. Ну, молодые, вот они бегут. Пробьют, ладят, пробьют, ладят. Бегут прилично. Прилично бегут, не надо заручаться. 20, 41 пробег. Что смеешь? Сколько дает? Сербы одно очко проиграли. Это что-то. Проиграть 5 очков, это одно. Пробить или пробить. Сколько здесь? Если 4, 20. 5 головы. Ох, головы. Да, Анжей, конечно, очень слабый. Садись, 2,5. Минус 1,5 сербов дают, они в одно очко проиграли. За 1,81 был 1,91. Продолжает. Минус сербов. Я считаю, что не обрать пока ничего второго ждать. В коем случае. Очень огромный. Не да не страшно. Тут команда они хотят в 18 году вырасти, да? Угу. Да не, она неплохая. Там... Наши, они 17-летние тогда выиграли. Ну, в принципе, вырастут, да, нормально будет. Ну, они выиграют, уже хорошо, что выиграют, реально. Был все ясно, так что это плане сильнее. Не, но на турнире 2 раза сборная не выиграли. Тяжело. Да. Это любой вид спорта. Это наша хоккей с мячом со Швецией. У нас смотрит, по-моему, это кидается. Там где-то предвариловки наши были. В финале Швеции. Предвариловки Швеции наши. Да. И в компании, по-моему, он же в компании. Полтора. Мы на одной только играем. Ай, что ты хуй тащи пешком? Пешком. Просто ходит пешком. Это уже 30. Не пробито, нет, 4. Наши бог считай кидать, все ясно. Да много они в первых подразумах. Ну как? Испания дружку забросила. О, ё-моё. Друзья, кого рассказывает вообще? Кто играет? Не было, не было.
Долго играть. Ну чё, надай, конечно. Оборотная сторона медали, без Андерлекта нужно говорить о том, Что дата событий, состав такой, второй плюс 1, Крылья Совета 10 тысяч поставил, плюс Свечка. Слушай, вообще, как не попадать вообще? Зачем такие моменты, зачем летать? Футбол. Ну, я взял Маевского, я думаю, взял, как бы. Что там? Кто сейчас сказал? Маевского. Горцов. Ничего, фига себе. 8 чемпионата Европы до 19 Испания, Россия, топ-матчи Испания, коэффициент 2,20. Нормально. А сам живу. Как там Анжи? Ну как это особо? Если они действительно так ставят. Оставь, молодец. Оставь, ты можешь, что хочешь. Ребята, это все может быть. Мы не играем случайно, играем по математике. То есть вы выиграли, да, попали. Нужно не рассказывать, сколько по 10 уже засадил. Кстати, можешь сколько хочешь по 10, ребят. По 10 играем. Проиграем, по математике дальше играем. Проиграем дальше. С вами мы доехали. С вами России доехали. Они кричали Анжи. Ну а же что? Что ты, все матчи никого не заезжают. Футбол. Что посмотрим? 5 сыграли, Момент, а что не поставил? Что не поставил момент? Играешь. 7 забыл 30. Хорош. Там плюс 1 ты не закричал еще? Да вообще, слушай, ну просто везут, ну бывает, ну что-то не везется. А он его зацепил, мне кажется, нет? Опять что? Ну что идешь? Там говорит, кто-то дерьмом намазал. А? Ну как говорят, такие кто-то дерьмом, говорит, намазал. Ну а что, бывает? Везуки, ну. Говорю, конечно, что, сколько моментов его? Сколько, пол бывает, не идет. Давай на круг поговорим, что стало. Чего у нас там? Не случайно. 3-3. Что ты пишешь, а что? Наугад ты пей. А? Наугад ты пей. Пускай пишешь, что хочешь. Дай бог, ничего не давай. Что ты обращаешься на меня? Веселюсь просто. Мальчонка второй год вел тотализатор. А? Ну что, ну здесь все выиграешь, что ли? Что, бывает сказка, вот на игра. Возят, а что идешь? Футбол. Футбол, понятно, что бывает. Кто там прыгает. Первый игры, всякие бывает. Блин. Ну зачем? Знаешь, ты приезжать ты можешь хоть раз. С 3 метров. Ну не идет у него сегодня. Да, все мы вообще. Поменяй.
Вот там работал, смотри. Ну никого нет вообще, Севатарской, любви как хочешь. Это вообще, слушай, ну вот поменял, все здорово сделал. Как дал в школе не был, знаешь, концами был положительно, вот и все. Порой, да. Не золочку, никому не пошли. Да ты, Джибек, что боишься? Когда ты будешь? Джипеков. Двигай нас вперед. Какие ничего нужно уметь выхватывать. Когда ты можешь дурак, да, это же катайся. Сильно оно, конечно, не выдаваться никак не будет. Инновативный запрос, если будет за пределы поля. Тоже, в общем, такая микропауза для Разбежит хорошо. Сейчас пойдет 85-я игры. Ну да, видишь, очко. На спутри, да, не проходил. Прям сделал, что нельзя. В общем, сегодняшний матч, наверное, можно такой по фактике и вести. Ну что делать? Что делаешь? Лови свой шанс. Хватай его за хвост. Давай, закидывай. Конечно, в таких ситуациях душняк был, и медленно все. А через пас побыстрее побегаю. Ну, куда ты ему подсказываешь? Два предложения. Все равно вообще, он не видит, что порядок. Вот он набрал денег дешевле, они его покупают этих миров, дешевле. Смотри, Соломон. Пачку вперед. Приехал. А что приехал, набрал пачку. За два мороженых сразу вязанкой. Смотри, у меня прическа. Прическа, походу, как у шаржи. Я думаю, что для этого из даже несмотря на то, что Отбиваться не надо, у нас все в плюсе и в хорошем. Сколько дает? Сколько на мяч дает? 30. Из ставок 2 проиграли. противник играл с несколькими другими внутренними состояниями. Подходил к этому. Отдай. Ну куда ты крутишь? Ну, конечно, с этими смириться, что делать? Это футбол. Молодец, видишь. Молодежку Испанию доехали, 2 проиграли. Ничего, нормальный результат. Нет, подожди, ты проиграл. С матча закончил, успокойся. Если играет ничья, то мы переставим. Подожди, еще не смешно. Всякое бывает в футболе. Много. ПС и ночью, NBA и ночью. Событий много. Ну давай. Сегодня Давай, посмотрим, сколько как. бывает? 4-9, 5, смотри, бывает. Давай. Канада, Бразилия. 4-9. Ну, кроме что ли? Никто не упрыгивает. Грузия. Хорош. Куда он садит бортуга, улетает? Давай. Ну, дай. Хорош. Чумазы. Чумазы. Ну, чумазы вообще дурак. Сколько на момент все было? Я вообще обалденно. Это момент 20. Двумя сразу соперниками. Ему
имя у него почти. Как он, Чумазый? Почти. Чумазый, да? Вещи выиграть, смотри, какому заведушку дать, смотри, какая заведушка идет. А пропускай вот это. Забивай, там это забивай. Знаешь, глухонемой, он там не знает такого. Его же, если Вася звали, он крикнул: Вася, пропусти, а его там, пока выиграл 38 слов в имени, ладно. Да? Че ему крикнуть? А че ему крикнуть? Че ему Уйди, да. А пока у Батум Баенда там хер прочтешь за неделю. Он еще не родился, а там все племя придумывает по слову. Куда не ушел? В кино, наверное, опять. Теперь уже с девчонкой пошел. Своим ходом. Арман там по дороге не познакомился? Марона, давайте, Марона. Куда ты скидываешь? Тут булит. Да, на скидку там никто хорош. Опасно. Уноси подальше, правильно. Давай 3 очков бей. Ребята +1 доезжают. Куражак сегодня. Наш Магдалин. Болельщики покинули свои места, но они в проходах стоят. Они ждут еще, когда, может быть, Да не. состоится и то его знает. Это я прикалываюсь, кто такой напишет. Хорошо, что у нас, говорит, Испанию списали. Да мы даже и близко не видели, что вы за Испанию заговорили, счет был. Что, они сказали? НБА не катит? Ну понятно, да. Если только в Анжи Крылья разобраться или в Испании молодых, то это да, большие познания. Ребят, каждый день дается несколько тысяч ставок. А еще подставок 5000. Мы будем лудить. Да на самом деле-то мы так по 2-3 часика, это сегодня мы так что-то это. Вроде выходной. Более много работать будем. Сегодня мы это будем, а так вообще в эфире будем. Так что, кто хочет лудите. Обыгрывай. Это подгрузи. Это пробьет. Хорош угловой, давай. И по угловым хоть сейчас. А там времени уже не осталось. Палыч, выходи, забейте. Изгнай их на базе. Негр замени, да. Он с Локомотивом низовой матч, с Локомотивом вместе тоже низовой играет. Да, там закуска. Ленин МБА пишет Вегас. Вы решили мирового бука обыграть пиканинкой? Ты там бука. Кто такой мировой бук-то? Букмекер. Дайте нас. Давай, вырезай, стал, что думаете? Что ж ты не можешь печь вырезать? Куда сует? Ну, вообще ничего сказать, не слабее. Да не, как полусторис. Пас, у них все в порядке. Движение нет. Какое время спастись? Последний минут. Но если еще минутку он... Тогда еще может быть, да. Одна мечка. Все, груди туда, груди! Что ты? Ну что как будто даже на прогулка. Конечно. Что тут больше, как рулить, нет ничего. Но куда ты глубоко так? Лучше бы скинуть сюда. Ну, Сенька это миньоны смотрел, да? Говорит, про этих, про карлик. Клавиатура. Я смотрю. Ну что, 65, 24. Какой? 24. Вот говорят, что для детей, 24, да? Как 24? А, 24.
крылья, советы. Низ Уанжи читался, да, читался. Согласен. Ну, как вы говорили сразу, что Палыч играет от печки, от обороны. Не заводит. Ну, будем даже действительно делать дальше. Хотя могла игра сложиться и по-другому. Забили столько моментов, которых я это убиваю. И ошибку совершенно на Альмейду выпускать раньше. Когда я в свое время хотел еще купить Другими словами, попробуй это правильно. выпускать раньше. А этого идиота намазывать, или позже. Что вы имеете в виду? Линия на пишется практически всегда правильно. Если касаемо контор, которые ее дают, то одинаковая. Бывают большие расхождения. А вообще линия пишется из статистики. Берется среднестатистические игры, отрезок какой-то 10, 15, 20 и делится на количество игр суммарное. И пишется линия. Никто не думает. Это так, к общему пониманию, как пишется линия. Пишут линию такие же аналитики, которые следят за спортом, а они берут среднестатистические данные, делят на количество игр и выставляют линию. 68! Ничего там сложного нет. Как игра, тоже другой вопрос. Прекрасных шансов у него сегодня было. И забей в первом тайме. Ну ничего, Палыч, первый блин комом. Страшно, что сделаешь. Начало чемпионата, сейчас что-нибудь скажут. Ну вот этот, конечно, у них пустой. Пустой. Пустая башка. Как Володя Сачнов скажет, я бы ему говорил, пустой написал. Как, говорит, у тебя на майке написано? Насколько она тяжело далась? Сегодня мы получили возможность воспользоваться шансом дня, что у нас случается. Нет, воркаут. А это не бельгиец, по-моему. Он играл, по-моему. Наконец, гордости. Мы воспользовались нашей видели, что здесь тоже несколько раз было в нашей работе попадание. Вы знаете разницу между маркетами и смарт-маркетами. У меня букваря с собой под рукой. Вы, наверное, помните, Забыли про Лас-Вегас. Про Лас-Вегас? Вы знаете разницу Big Market? Молодежная. Мы таких слов-то даже не знаем. Мы выросли, знаем слово полынь, картошка. Вот это наши родные. А эти маркеты, биг-маркеты, там, это для вас, может, они приоритет какой-то имеют. Знаем по... Если я за это интервью, конечно, повезло. Конечно. Возможно и так, да, многие конторы пользуются списыванием. А вообще есть большая сетевая контора, которая пишет линии, и сетевой контора покупает эту линию. В основном все ведущие конторы мировые. Если название вас интересует, то... Но на самом деле, есть же у вас профессионалы, которые больше знают. Я так понимаю. Не знаю маркетинга, а мы не пользуемся этими терминами, мы всегда открываем, изъясняемся понятным языком. Мы же живем, соответственно, и изъясняем по-английски. Нет, пусть между собой и между своими собеседниками и так и общаются. Это же узкий круг, правильно? А мы вот, например, те, кто 20 лет назад начинали, у нас даже близко таких слов не было. Ну что ж, большое спасибо Франку Веркаутану, который назвал вещи своим.
прозвучало, что это футбол, и моменты были у Анжи, и повезло во многом крыльям, но это не отменяет 3 очков. Семин готов с нами Даже сейчас что-то новое было. Преимущество много атаковали, но в итоге проиграли. Что это получилось? Уровень не наш. Здесь сегодня то, что мы много не отдавали своих моментов. И моменты, которые были... Тяжело шесть. Один гол играть. И стандартное положение для нас это стало определенной проблемой. Поэтому был проигран матч. В целом, у меня в особенных претензий не предъявил. Показывали нас как бы неплохой футбол. Но результат не наш. Да, с исполнением. Тебя одного нападающего французского. Моменты создаются, и моментов их много. Второй тайм играли 2 нападающих. Такая же ситуация. Опять были моменты, но мы их не реализовали. Когда оба нападающие будут иметь обретен свои физические позиции. У нас Фон и Сити сами пишут линии, причем раньше пинки чисто финала шлема, к примеру, с Бетсом, что за сетевая контора-то. Марафон вообще это контора, которая была на рынке, на российском. Я могу перечислить вам все конторы, которые первые были на российском рынке. Не было никаких ни Бет-Сити, ни там Зенитов, ни Лиги Ставок. Одна из первых Марафон. Другие были конторы, которые сами себя изжили. Ампир вообще была контора, тоже одна из первых, ее сейчас нет на самом деле. Рустелитот давно на рынке, на российском работает контора. На самом деле дело-то не в конторах, да, я согласен, но Бет-Сити многие линию, потому что как бы расписано лучше. Больше дополнительных дает каких-то событий. Основная линия какой-то небольшой по какой-то минимальной. Не знает, что такое Бэтстар. Про Бэтстар, говорит, не знает, что такое. Бэт-радар. Знаю. Бэт-радар, да. Зачем мне это? Это тебе интересно, ты и пользуйся этим выражением. Если оно тебе даст какие-то дивиденды, ради бога, я буду только рад. Я даже не знаю, кто такой Макстар, представляешь? Потому что я знаю, кто такой Юрий Гагарин. Это ответ на Бэт-радар. Ладно, поехали. Так, сколько, давай подведем, сколько выиграли? Сколько выиграли, сколько проиграли, если заканчиваем. Да. Считай, сколько у нас выиграли. За целый день. Сколько? Считай, сколько. Ну, завтра вам отчет отдадим, почитайте отчет, посмотрите, сколько выиграли. Достаточно на сегодняшний день выиграли. Последний, потому что мы расстались. Да, сегодня спасибо за понимание. Завтра 5 часов будет вести, 5 часов вечера. Вечер, кому интересно. Сентября будет. Желательно не грубить, как бы не оскорблять, потому что на самом деле, еще раз повторяем, мы стараемся как бы привлечь разумных людей, те, кто хотят как бы спорта, чем Да, и хотите приходите в офис. хотите, приезжайте, У нас пообщаемся. телефоны все открыты, мы ничего не закрываем, у нас есть телефоны. Это компания, которая непосредственно там будет получать за обучение и все. И за все дела, компания существует на Предыдущий Нет, это я знаю. Также надо будет забить, с каждой конторы нам надо вывесить вот такие вот.
То есть вот смотри, здесь у нас раз, два, три, 4, 5, 6, 8 ставок, из них 2 проиграны, 6 плюс, 6 плюс, понимаешь, и также надо вывесить по этой контору. Мы открываем в личном кабинете, сделанные за сегодняшний день, и мы для себя понимаем, какой у нас плюс, какой у нас минус. Вот, видишь? Вот. Вот эти вот последние, видишь? 5 плюс, 4. Вот. Это по BetCity, например, мы открываем опять. По BetCity у нас получше дело, потому что здесь угловые мы не брали. Так. Но там на угловых, видишь, на результате. Так, а здесь у нас минус, плюс, минус, плюс, плюс. Вот мы считаем, да? Это какой? 19, 19, 19. 19. Так, раз. Это 18 уже. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Из 8 как бы 3 мимо, 5 плюс. Больше сели, понимаешь, да? Вот здесь, например, меньше куш, а здесь больше куши вот эти. Соответственно, плюс. По марафону у нас. По марафону у нас смотрим сегодняшний день. По марафону у нас сыграли сегодня. Вот они все наши ставки 19-го. Начали отсюда, да? Мы откуда? Вот отсюда. Плюс, плюс, минус, плюс, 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 минус, плюс. Раз, два, 3. 3 минуса, а плюс. Раз, два, 3, 4, 5. Соответственно, то есть, ну, в целом плюс. В целом-то плюс, понятно. Вот это вот по каждой конторе нам надо будет вывесить, чтобы люди видели, какие играли ставки и сколько плюс, сколько минус. Основная задача, которая будет после каждого здесь, вот, которая здесь на даче, примерно, слушай, Сейчас нам делать? есть или не? Не, почему? Это завтра сделаем. Завтра она с утра выложится. Ясно. Игорь, считайте, как На сегодня единственное, мы как прощаемся со всеми, всем успехов, положительных результатов и выигрыш побед у тотализатора. Дай бог, чтобы у каждого только прибыло. Фарта, удачи. Всем пока. нормально. Только начинает. Ребята, раз вот здесь опять не грубили, да не, никто не грубил, нам прикол на самом деле общаться, но когда там какие-то идут, там, ну понимаете, тоже слова немножко надо как-то это. Мы взрослые люди и ну, стараемся тоже как кто-то проигрывает, может нервничать. Со временем мы победим все равно. А так вот по поводу там каких-то вот этих вот терминов, ну я вам честно скажу, я никогда даже голову себе не заморачивал, хотя я зашел, есть на многих сайтах как бы по алфавиту, которые я вам могу сказать, даже 10 лет назад я близко этих слов не слышал. Я не знаю, кто их придумывает. И зачем они вообще нужны? Я даже голову себе засорять не буду, потому что то, что я делаю профессионально касаемо и там, понимаете, вот статистику видите, да, вот этими цифрами я занимаюсь ежедневно. Если я буду заниматься сленгом, то вот по Лиге Чемпионов, по NBA, по игрокам каждый год, понимаете, практически на каждого игрока есть информация. По каждой игре, которая вплывает. Вот, то есть по всем верховым низовым командам в Европе, там футбол, все эти дела, все, понимаете, отслеживается. Если я буду заниматься сленгом, то, ведя, например, какие-то трансляции или там прогнозируя что-то, вот сегодня я вам честно скажу, упустили два результата, очень хороших результата. Вот отвечая на какие-то вопросы. Могли бы сыграть в плюс 2-3 ставки, а из-за того, что как бы, ну, мы же тоже не можем игнорировать каждую, правильно? Кто-то интересуется, ну как-то стараемся тактично ответить, но на самом деле, если этим заниматься, вы
то, чем мы должны заниматься, как бы я вот могу сказать, показать вот такую бумажку. Я вот такую бумажку расписываю, из многих тысяч я выбираю более-менее самое интересное. По результату дня, вот, например, 26 событий сыграно в плюс, 2 в минус. То есть вот такие дни, и мне это интересно. Если я буду заниматься сленгом, то все, что вот это я делаю, это будет либо недоработано, либо неправильно как бы стратегия расписана нами. Потому что переварить большую информацию в голове, вы хоть раз сядьте, проштудируйте весь футбол, весь баскетбол, еще что-то, дополнительные ставки, и вы поймете, на самом деле, что это не маленькая работа. А так, конечно, там, сленг я могу выучить, если кому-то это интересно, я сяду, специально задам все вопросы, выучу, и как на экзамене вам буду отвечать. Если как бы это главное в нашем общении, давайте я ради уважения какие-то слова там, те, которые новые, их может придумываться каждый день, вы понимаете, многочисленное количество. Но если бы от них был бы результат, я бы задался целью. Но я знаю точно, что от этого результат не придет. Результат может прийти от знаний, от игры, еще от чего-то, от каких-то там еще вещей, математических схем, чего-то. А это все, это так болтовня. Со временем вы поймете, эти слова как-то они так будут уже для вас. Всего доброго, я думаю, мы поймем друг друга, общаясь дальше. Ну, если кому-то там, там что-то, может, кто-то не понял, ничего страшного, как бы в процессе общения. За чемпионат России, как бы, две выходите в эфир, готовы пообщаться. Будут еще какие-то игры, если будет что-то дополнительное, будем говорить, будем писать. Вы смотрите, там, заходите, играть будем. Ну, в общем, в таком режиме. С сентября месяца будет практически... С сентября месяца постараемся, как все 24 часа, все основные события, сами понимаете, уже с августа начнутся основные чемпионаты. То есть в Европе. Ну и, соответственно, там другие тусоваться. Начнется, НХЛ начнется, наш российский хоккей начнется. То есть очень много интересного будет. Вот. Самое главное, ребят, мы знаем, так называемые будут спецприложения, в котором... Ребята, если вам интересно, еще раз повторяю, если интересно вам общаться, общайтесь, ради бога. Мне некогда этим заниматься, понимаете, ломать язык я не собираюсь. Я немножко вырос в другое время, чтобы сейчас пользоваться словами, которые придумают где-то на Западе. Они мне просто не интересны, честно вам скажу. Я могу слово благодарю, спасибо, вот такие вот слова. А там, нравится на сленге, ради бога. Будет у вас от этого результат, я только буду рад за вас. Только вперед. Удачи во всем. Да, я выразился как бы 2 плюс и 2 минус. То есть, вы понимаете, должны, это статистика на протяжении долгих. Вообще могу сказать, у меня была серия 22 ставки, 1 расход, 21 плюс, то есть подряд. Это я играл как бы в реальные деньги в конторе, есть свидетели этому. Если я вам говорю интересно, в Москве, во всех центральных букмекерских конторах можете поинтересоваться у там старых игроков, кто такой Влад, вам скажут, как бы, если что-то более подробно заходите узнать, ради бога. Вот, то есть здесь голословности никакой нету, пожалуйста. Интересно. Это единственное, кто мы работаем будем впрямую, кто реально. И в открытую. В открытую, офисы все открыты, все знают, офисы наши собственные, все понятно, дома собственные, все собственные. Ничего у нас нет закрытого. И те, которые, если вы будете потом 200 рублей платить, это смешно, понимаете, потому что люди берут на ту ставку 2000 рублей. И ей гарантии не дают. А мы дать по математике гарантии, которые если правильно идете, что вы говорите, проиграете. Ребят, если у вас 100 тысяч рублей, вы решили 100 тысяч вы сыграете, то понятно нереально. Здесь вот как бы Дрожину передай, что он же слил свечку, не обновил. Да не, ребят, на самом деле дело не в этом, а я
как бы мы все живем под Богом. Ну, кто-то к этому относится как бы ветрено, кто-то, поверьте, в наше время сейчас это, ну, немножко по-другому воспринимается. А в то время, когда мы росли и были детьми, это как бы вера. И вера, ну, у кого-то она есть, у кого-то кто-то по-разному это воспринимает. Нет, есть момент, что свечка упала. Был момент, Да, был момент, свечка упала, но это нехороший такой знак, честно. Ну, скажу так, и пал, ну, ребята, я Откровенно, кто смотрел игру, вы видели, были моменты. Три штанги, вы понимаете, потому что на гол-то, как Павел сказал, мы играли. Поверьте мне, на гол. Если вы Берегинов ничего не играл, я вас не в футбол играл много с Ренатом, он, который в Казани, понимаешь, с ним ветеран, заезд Ренату. Они не выиграли. А здесь вот, Анжей на голову, что один играл, ячейка минимум, минимально, там, угловой. Ну, это бывает, из-за этого мы же не говорим, что выиграть все возможно. Выиграть только возможно играть по математике, все. Проиграли, в итоге мы шли в плюс, в личном плюсе. А сумму даже не хотим озвучить, потому что это достаточно много работы. Мы ставим по новому. Помимо того, что мы играем, мы так деньги на карточках, люди сидят, играют, ставят ставки, получаем результат. То есть работает система против системы. Отладить такую систему, поверьте, нужны большие знания. Я говорю, в том году выиграл Вилане 8 миллионов долларов, чтобы вы просто понимали. Даже не хочу больше вас знать. А если как зациклимся на каком-то сленге, на отдельных словах, но результата это, я точно вам говорю, не даст никакого. Поэтому отнеситесь с пониманием, как бы, и давайте, ну, как-то более поинтереснее. Ставки, математически можете считать, будем круглые сутки играть. Те, кто сегодня выиграли, да, я согласен, ставка +1 на крылья советов, она неплохая. Как бы, были ставки неплохие, но мы вот решили так вот сыграть, да, проиграли, ну ничего страшного. Потому что анализировали, смотрели и команды. Мы считаем, что при игре отсюда поинтереснее. Это спорт. В спорте бывает всякое. Все, поехали. Давайте, всего доброго. Я тебе с Марк сейчас созвонимся. Давайте, всего доброго. Спасибо всем, доброй ночи. Выключаем. Саш, выключай, отключай. Выключай. Как против системы, объясню, тотализатор вообще это система. Вот чтобы играть против этой системы, вы понимаете, да, что это сложно вообще играть. Вот большое количество тотализаторских вот этих вот организаций, которые существуют на мировом, на всей бирже, мы ее так назовем общим словом, да. Это целая система. Вы сами знаете, что у них есть свои уловки, свои тонкости, там какие-то нюансы, когда они коэффициенты принимают не за те коэффициенты, времени точно указывают, еще что-то. Работает целая система игроков. Игроки должны понимать, чтобы попытаться хотя бы научиться не проигрывать этой системе, нужно приложить большие как бы знания, там еще что-то. Вот. Для этого нужно пройти какой-то путь. Этот путь многими людьми из нас пройден. Теперь осталось за малым как бы объединить какие-то массы, которые будут также против этой системы играть. То есть это будет тоже система выстроена. Когда это будет много тысяч человек и играть будут против этой системы, тогда эта система призадумается. Да, будут трудности, да, будут поражения, но в целом я могу сказать, что мы стараемся гарантировать людям плюс. А понять это, я опять же говорю, только практически, следуя за нами по схеме, сделав какой-то отрезок, можете проанализировать, правильно игра идет или неправильно. Это ваше право. Вы можете ни копейки не ставить, просто тупо писать на листочке 1000 рублей коэффициент, за который вы готовы были поставить в той или иной конторе. Потом тупо 2000 рублей коэффициент, за который вы готовы были. Потом следующая ставка, вы должны понимать, 3000 поставлено, соответственно, следующая ставка должна быть не менее 6000, чтобы следующий ваш куш, он должен быть благодарным. Не просто вы должны сыграть в ноль, а вы должны что-то заработать. Да, кто-то говорит, что это догон, но догон, я считаю, это тогда, когда вы бьете одну команду и догоняете одну команду. Если это происходит на разных событиях, сегодня футбол,
завтра хоккей, послезавтра это угловые. Вот, игра по часам. То есть каждые 2 часа новая ставка, каждые 2 часа новая ставка. То есть мы не останавливаемся. Кому интересно, ради бога, нет, ну что сделаешь. В Испании тоже 3 штанги были и 3 раза с метра не положили, но 2-0. Да, это согласен, я сам играю с детства. Я вам могу напомнить матч, я не знаю, вы или нет. Была такая игра, Арсенал играл с ЦСКА чемпионов. И Арсенал, только один Ван Перси, он еще был молодой. Крылья она съела, да? Ну, а видишь, ну мы-то ничего страшного. Вот, и там Арсенал штанги и по линии мячик катался. Но матч закончился 0-0. Но все, кто видели эту игру, реально понимали, кто должен выиграть был в этой игре. Но, к сожалению, не выиграл никто. Игра, говорит, была... Но играли 2 хорошие команды на тот момент. Правда, я видел одну, это Арсенал. Но не забили ни мяча. Ни те, ни те. Бывает и такое в спорте. А еще могу привести пример, когда наши женщины играли с женщинами, которые все в НБА участвуют. То есть вы представляете, да, уровень. Обыграли их. На наших давали 0-0-3. Вот интересно, я знаю человека, он проиграл на этой игре 238. Он просто тупо поставил и захотел по-легкому срубить куш. Но у него не получилось. Бывает и такое в жизни. И еще много-много всяких примеров, которые бывают в спорте. Если мы будем на это обращать внимание и не идти дальше, то, поверьте мне, ничего мы никогда не достигнем. Да, неудачи всегда будут. Но главное, чтобы в целом они не влияли на наше состояние с вами, на благосостояние. Если шансы 50 на 50 и там, но 50 на 50 согласен. Я вообще в целом был за результат, что Анжей Крыльсайд тотал меньше. Но вот так вот как бы решили поставить победу, разобрав какие-то нюансы. Но выиграли крылья, молодцы. Плюс 1 очень хороший ставка, кто ее сыграл, молодцы. Приветствую. Схема то пока не победная. Всегда на фавориты, различные вариации с постоянным увеличением ставки. На Мартина можете не хватить либо денег, либо то нельзя будет поставить. Почему? Денег всегда хватит, потому что я вам у нас каждые 2 часа мы ставим новую ставку. И у нас, если вы заметили, я как бы вам могу сказать статистику, мы играем в день от 10 до 20 ставок. У нас не 50 на 50 по выигрышным ставкам, а у нас 70-80, бывает и 100% выигрыш. Сегодня, да, день начался как бы положительно, 3 ставки в плюс сыграли, еще в плюс, 5 сели сразу. Не сыграли, соответственно, мы не сыграли, была игра интересная. В пляжку мы не сыграли, хорошая была игра наших. И в пляжку не сыграли Португалию. Но что сделать? Отвечая на какие-то вопросы касаемо сленга или еще чего-то, мы отвлекаемся от тех реальных событий, которые должны... В лайве, вы же понимаете, общаемся не только вот с конкретным человеком. Нас смотрит множество, какое-то количество людей, которых по большому счету сленг не интересует. Их интересует результат. Результат только будет по определенному периоду. Вот мы пройдем с вами консультацию, если результат будет минусовой, вы скажете: ребят, ну извините, но вы неудачные. Если будет плюс, вы сами для себя будете решать. Двигаться, понимаете? Результаты на самом деле оглашались разные. И таймы, и матчи, и угловые. Вот. По четверти, там, матчи, понимаете, вчера мы вели. То есть результаты постоянно разные даются. Нет, мы в плюсе, зря вы так думаете, что кто-то что-то слил. Звук, согласен, звук недостаточно. Тоже недостаточно. Бывают сбои, я вам сразу говорю, что обещают одно, а на самом деле это выглядит по-другому. Да, будем стараться, чтобы как бы было более понятно, чтобы звук был хороший, чтобы изображение было хорошее. С этим тоже надо работать. Стараемся только делать так, чтобы вам удобно было и комфортно. Да, дистанция все вернет, согласен. Давайте посмотрим по какому-то отрезку, там,
пробуем. Мы, в принципе, общаемся с вами несколько дней. Где-то кто-то кому-то нагрубил, кто-то кому-то нахамил. Мы все как мужчины понимаем, да, что где-то иногда, где-то перебор какой-то. Но не хотелось бы так общаться. Хотелось бы там понимать друг друга. Ну, сленг, вам нравится на сленге, на самом деле, поверьте, со временем я начну вас понимать на этом языке. Я его называю рыбьем всегда, потому что что-то новое для меня это сложно. Это так же, как общаться с компьютерщиком, который понимает в каждой детали или в каждой нажатой кнопке. Я в этом не понимаю, не хочу туда углубляться. Это отдельный мир, для меня реальный мир. Существует виртуальный мир. Вот в виртуальном мире я не жил, не живу и не буду никогда жить. Поэтому, чтобы вы поняли, о чем я говорю, самое главное, как бы. Ну, кому-то комфортно, я не против, ради бога, только там, если человеку хорошо, ради бога. Всего доброго, удачи. Завтра. Это все собираем, ладно? Собираю или здесь перепишем еще раз? Я не знаю, можем туда, сейчас возьмем сюда, пойдем.
Нормально. Это выйдет, там же подруга лежит. Я и не вижу. Хер ее знает, где она там. Добрый вечер. Первое воскресенье нового сезона, это даже без программы 90 минут. Плюс мы, может быть, даже уберем, постараемся, по крайней мере, я на случай пожелания наших зрителей сделать программу более компактной, не растекаться музыкоподрёв, посмотрим, что получится сегодня, стремление вложиться в хронометраж, у нас, безусловно, есть, тем более, что время позднее, я говорю, и Константин Денис, ведущий программы, как всегда, вместе с нами. Ну и сегодня Станислав Честный в качестве эксперта, недавно, в прошлом, совсем еще главный тренер московского «Динамо». И такое совпадение, что, в общем-то, центральный матч тура, и НТВшный матч с участием «Динамо», поэтому будет о чем говорить. Но если не так, то новых спикеров, новых лиц, пожалуйста, шеф отдела футбола, «Спортэспрессо» Дмитрий Симонов сегодня с нами. Дмитрий, надеюсь, что будет у вас состоится сегодня успешно, и вы сегодня проявите себя должным образом. Спасибо. Давайте сразу Чикаго, 11:30 ночи, но там у нас Миша Полянов, который, я надеюсь, сейчас нас видит и слышит. Миша, доброй ночи. Все только не очень, мне кажется. Наоборот, ты сказал, что был 12 ночи, я поймал себя на мысли, действительно ли это так. У меня нет, честно говоря, такого ощущения, как в 10 вечера. Да, здравствуйте, по-моему, очень хороший матч, был очень поучительный и показательный про то, что такое использование собственного шанса, что такое невезение и как с этим жить. Потому что Крылья Советов сегодня руководили моим созданием, наверное, очень далека, но все-таки это не идет сравнение с тем, что я наложил. Вообще, кстати, у Крылья здесь очень крутая статистика, 2 матча последних премьер-лиги выиграли, и в дивизионе тоже Крылья были сильнее, так что, наверное, какой-то хат здесь знаю. Миш, я так понимаю, что собеседникам в позднее время тяжело, тем более, что хозяева проиграли. У нас сейчас идет концовка матча, я полагаю, вы все видели, если можно, я понимаю, не видишь, но матч ты видел, поскольку видел, хотя как знать. Сейчас мы заодно и проверим. Тебе снова видел? Видел, да, отлично, было довольно трудно, когда затягивал, на самом деле. Но Юрий Сергеев на после матча пресс-конференции сказал, что он претензионный вопрос, такой претензию после игры от одного журналиста, что был сумбур и так далее. Он сказал, что, может быть, если сумбур пропущенного гола, когда Анжи, имея момент, не сумел забить, пропустил со стандарта, это действительно болевая точка для Анжи, уже не первый день это про них известно. И признал, что да, после этого начался такой очень не очень контролируемый футбол со стороны команды, но при этом больших претензий не было, если команда впереди, когда 3 раза за соперника играешь штангой и перекладины, когда вратарь творит чудеса, играет футбол, когда мяч проходит в миллиметрах от штанги, когда без помех бьет угли головой после передачи, в общем, здесь можно говорить о на самом деле. Потому что если бы не было создан моментов, это было бы одно. А если они не реализованы, то здесь другая. Но я бы отметил Михаилу, который очень интересно сказал о перспективе своей команды, потому что он впереди очень был смыл таким тренером атакующим, но в первой лиге у него была очень атакующая команда, Крылья Советов играл в такой яркой манере, именно впереди. И сегодня он не был в футболе, он объяснил тем, что нет игроков в атаке, один еще не заявлен, другой закрыл, тренер перерыв уже жаловался на проблемы желудка, поэтому, в общем, не могли особенно впереди никакой фигуры показать, и играли, соответственно, писали от печи, писали от оборота. Когда все будут здоровы, вы увидите других Крылья Советов. Я думаю, что мы увидим, наверное, и другой
хватало, может быть, каких-то сыгранностей, что ли. Все-таки, по сути дела, с листа играли, хотя при этом Юрий Волченко говорит, что трансферная политика, трансферная кампания, по сути дела, завершена, состоится, скорее всего, еще один трансфер защитника, а в остальном нужно работать с теми футболистами, которые сейчас есть в обойме, и с ними добиваться лучшего взаимодействия. Конечно, тот и другой тренер признали, что сегодня, в общем, да. Нет, я знаю, небольшая задержка по звуку, поэтому один вопрос, мы не будем себя долго мучить. Дебютанты, новички чемпионата по сравнению с прошлым сезоном, когда мы увидели, ну, честно говоря, не очень готовые к премьер-лиге команды, вот эти две какое ощущение оставили? Я бы не сказал, что Крым Советов это такой прям новичок и дебютант, потому что там кроме Виталия Конкова у остальных достаточно серьезный опыт игры в премьер-лиге. Был еще и Махмудов, который на скамейке запасных остался и не вышел. Так что здесь как раз, по-моему, можно говорить о том, что у Крыльев в смысле опыта, в общем, не так все плохо. Что касается Анжи, здесь довольно много новичков, тех, которые еще не играли в премьер-лиге. Я думаю, что ни от тех, ни от других мы, если сложили сегодня мнение, сложили мнение неправильно, или, по крайней мере, не полное. Я уверен практически, что практически все команды премьер-лиги и в первую голову, наверное, те, которые только сейчас вышли из ФНЛ, в течение нескольких туров будут являть разное зрелище. И понять, какой Анжи или каких Крыльев Советов настоящий на дистанцию сезона после первого тайма, после первого тура совершенно невозможно. Спасибо огромное, Михаил Полянов был у нас на первом этом сезоне прямом включении, половине 12 ночи из Махачкалы. Я попросил бы коллег в студии отреагировать на увиденное, две команды, вот они из первого дивизиона вернулись по определенному первому, почти в том же составе, ну, то есть вот что дальше ждать на маленьких снизу. Там же мы большую выиграли 24 июня, поэтому команда знакома, новое изменение не было, но если бы была игра на выигрыш, то что было обратно, потому что первая игра, опять же, соперникам, с которым они выходили в премьер-лигу, у них уже есть какие-то психологические, наверное, все-таки Крылья Советов практически сегодня выиграл, да? Ну да, особенно в Махачкале, последний год, когда они вылетали вместе, поэтому уже Крылья Советов выиграли там, хотя Махачкала была очень хорошее движение, хороший футбол, ну, Мне кажется, что Юрий Павлович на самом деле попал в какой-то момент с Анжи не самую приятную ситуацию, потому что, насколько мне известно, в тот момент, когда с ним заключали контракт, речь шла о том, что Анжи получил 4 населения, в частности, были предварительные договоренности о том, что команда должна усилить футболистов буквально очень много, но мы это говорили, на самом деле, уже, по-моему, чуть ли не с начала прошлого сезона, то есть речь шла про Попову, про Канаре, возможно, про Белинова, Шумича и так далее. В результате в какой-то момент это все сорвалось, и Анжи, я хорошо помню, был такой момент, когда в команде вообще, по-моему, не было, допустим, ни одного опорного полузащитника, да? То есть сегодня он получил несколько другой материал, чем тот, на который, наверное, он рассчитывал. Но Юрий Павлович очень опытный, суперопытный тренер, и поэтому сейчас он работает в команде, но по большому счету ее собрал буквально, я не знаю, неделю-две назад. По-моему, еще она не была полностью даже форма в момент игры с Динамо. Ну, это внушает, Динамо, да, две группы реально, что сегодня Михаил знает, что здесь не будет договора и по поводу, потому что же направление для Анжи, и я думаю, что всем довольны теми футболистами, которые есть в команде сейчас, и те, кто, возможно, придут. Больше, честно говоря, мне интересовала команда для Советов, и тренер Верховна. могу сказать сейчас директор. Нет. Директор Верховна. Я как бы маленький, я смотрю, когда матч, и телевизор слышал Верховну, я запомнил вот так, это было. У нас уже осталось в премьер-лиге иностранных тренеров, по сути, буквально двое, если не ошибаюсь, и Бош, и Верховна. И Лученко, можно еще и Вердыева, и так далее, да, мы берем таких. Нет, ну кого надо платить, да, я понимаю, не платить, давайте. Если честно, таких советов, и в принципе, я думаю, что вот это будет не сенсация, но все вещи, да, красиво. Ну, если коротко, то, в принципе, нам уже можно было для такой игры немножечко рваный и разбалансировать, потому что действительно она его достаточно
сегодня сам говорил, что мы укрепили скамейку, даже не основной состав, а скамейку запасных, обойму, чтобы безболезненно ротировать состав. Плюс, когда вливается большая группа новичков в товарищеских матчах, ты определенные связи наигрываешь, ты все прекрасно понимаешь, как они могут действовать структурно, но в потенциальной игре, когда совсем другие эмоции, когда свои болельщики, свой стадион, конечно, здесь эмоциональная составляющая, она превалирует. Поэтому сегодня, мне кажется, Анжи не выиграл этот матч, не только из-за того, что не реализовал моменты и не факт, это факт, что нам, а еще и из-за того, что может быть где-то слишком много эмоций выплеснуто в этой встрече. Я допускаю, если бы Анжи в таким движением играл где-нибудь на выигрыш, как правильно сказал Станислав Павлович, другой, в Мадуре, например, да, Анжи бы в этом туре не проиграл. Но только первая игра, поэтому ничего страшного не произошло. Они как-то были организованы команды. Я не могу утвердить, что Крылья играли в атаку и играли очень ярко. Крылья как раз, насколько я видел несколько матчей прошлого сезона, играли очень сбалансированно. И сейчас за счет игроков с опытом премьер-лиги они гораздо легче входили в сезон. Они понимали, как им играть, они понимали, что больше команды. Да, они понимают просто, что они могут. В Махачкале главное держать этот эмоциональный порыв, ну и какой шансовый порядок. Он раздайте стандарт, как забили, отбились. И где-то бумерангов, мне кажется, Крылья потом будут давить и работать. Вот, и сам да, ну давайте в любом случае отметим приятное событие. Вернулись две команды, в домашних матчах люди ходят на стадион в Махачкале еще и поле. Прекрасно посмотрим, что сама подготовится к своему первому матчу. Это с самого начала, давайте действительно предыдущие выводы делать не будем. Прямым включением, чтобы отпустить Михаила в студии будет не час, и уже там заканчивалась у нас, в общем-то, возможность связаться. Вернемся все-таки к логическому началу. Результаты первого тура еще не продолжится в понедельник. По-прежнему мы работаем в том же режиме, что и в прошлом году. Завершать обзор тура по понедельникам, где вы будете определять, вы будете определять лучшего тура в течение, соответственно, завтрашнего дня. Понедельник вечером назовут лучший тур. Пока что мы имеем к данному моменту очень низкую результативность в матче. Спартак Уфа, везде так называемый Динамо. Ну, два года. Я думаю, что победы в матчах, не победы, не победы, победы шли мяч. Матч был на 1-0. Хорошо. Игра была просто замечательная. Могли бы платить, а можно было увидеть победу как раз своих два мяча. Не забили пенальти, Майкон не реализовал. Плюс хорошо, там есть мы здесь не смотрим, потому что нам не имеет смысла в данном моменте все еще даже по одному матчу сыграть. Что касается нашего интерактива, вообще по-прежнему существует группа «Наш футбол» в социальной сети ВКонтакте, а Твиттер программа мы возвращаемся к Твиттеру 90 минут. Мы в основном для вашего, так сказать, общения, тем не менее, многие следить за тем, что происходит. Если будут какие-то конкретные вопросы по обсуждаемым проблемам нашим участникам, то, пожалуйста, задавайте, надеюсь, мы еще удовольствие. Наш вопрос вам. Первый матч сезона, новый сезон, новые ожидания. Естественно, самый главный вопрос, который напрашивается, а кто же фаворит этого сезона, этого чемпионата. Поэтому варианты, которые мы вам предлагаем, напрашиваются сами собой. Это лидеры прошлого сезона «Зенит», ЦСКА и Краснодар. Ну и «Спартак», который может быть за место ниже, чем четвертый. Да? Тем не менее, с новым тренером, с новыми приоритетами и амбициями команду мы выделяем, так сказать, из общего, наверное, ряда. Ну, если вы за другую команду голосуете, то, пожалуйста, есть еще один вариант другая команда. Давайте смотреть и наблюдать за тем, как пройдет ваше голосование. Честно говоря, я с трудом бы нашелся, как на данный вопрос ответить. С трудом. Вот о чем говорю. У нас еще что обсуждать люди перед началом сезона. Кто чемпион? Вариант ответа, мне кажется, здесь работа очевиден. Фаворит «Зенит». Хорошо. Мы с вами встретимся. Команда снова тренер и сразу мы спределили наш составляющий. Почему-то я новый тренер, и сразу меня чемпионство. Сейчас
Всех не перечислишь, так надо 16 голов всех. Мы перечислили основные, еще с соответствующим говорящим, которые активизируют нашу группу ВКонтакте. Давайте теперь к Нобелю с докладом. Все-таки, опять же, первый мысленный тур. Самое главное, трансферные новости. Окно у нас закрывается в конце 31 августа. Значит, у нас на месте больше дальше. Да. Нет, мы уже начали чемпионат заявления. Друзья, как раз окно закрывается всех 31 августа. И оно открылось, оно уже открыто давно в России, проект есть, но у нас разгар окна, и, наверное, это одно из главных событий, что команды сейчас, играя официальные матчи, могут попутно решать вопрос на трансферном сравнении, что было последние несколько лет в России, потому что мы привыкли, потому что довольно много денег тратить в нашем футболе. Было последние 17 лет, когда было сумасшедшая сумма потрачена на трансфер, около 300 миллионов евро, но, конечно, была наша даже купила такая сумма гигантская возникла, но тем не менее, например, Анжи потратил около 200 миллионов евро, тем летом такую же сумму примерно потратила Динамо, купив Росяков Анжи, даже ЦСКА довольно прилично потратился в 9 миллионов и так далее. В прошлом лет уже по скромнее, лишь 85 миллионов евро, тогда отметил опять-таки Зенит, который приобрел Гарая и других футболистов, Спартак, который купил Промеса, ну и ЦСКА, который также пусть как свободный футболист, но покупал игроков, и Григорий будет платить почти 6 миллионов евро. Ну и нынешний сезон деньги, конечно, с пониманием того, что еще впереди. Да, но обидно, практически все деньги потратил Спартак на двух футболистов, и игроков, которые купили из Кубани, так Спартак еще приобрел Зелуниш. Ну, в общем-то, все остальные команды скромничают. Ну, а можно сразу задать вопрос про эту таблицу, на твой взгляд, насколько вот эта сумма увеличится в конце августа, если реально какие-то футболисты, которые дорогостоящие, которые могут вот в этот трансферное окно куда-то еще попасть? Я предлагаю, чтобы сразу мы пришли, говорили о командах, начинать, собственно, Зенит, чемпион России, говорит о координации человека в футболе. Зенит, команда, которая пока что никого не покупает, ну, точнее, подписывает Лукашенко, Зубов, Киржаков, но в Зените, конечно, все зависит от продаж, потому что большой интерес есть звездам. Зенит Риот, все как зрителю, команда интересует итальянские гранды, Челси, и продаж зрителей получит деньги. За трансфер зрителей планируют инвестированы, например, в Мутиньо, о котором входит разговор, что может перебраться в Зенит. То же самое касается Антона, который также находится на рынке, скажем так, в Европе, и интересует английские команды и Рома. И если Рандон в итоге команду покинет, то говорит, уже нет будет подачу. Я просил коллег чуть честно и сильно высказаться по этому поводу. На ваш взгляд, со стороны, насколько велика вероятность того, что Зенит со своими звездами останется, и здесь вообще взгляд со стороны, он вместе, не знаю, когда внутренние детали, если Станислав Шрамов в должности спортивного директора, все это очень хорошо знает. Это Витя и Рандон. Витя и Рандон, вероятность. Ну, если Рандон уже, можно сказать, замена есть, инициативы и габаритные, он и опять же уже приобретен, то Гарай Витя, ну, одного таких футболистов изначально не знает, там, того же Гарая сложно выглядит, такой игрока, сложно найти такого же уровня, чтобы остаться. Нет, не знаю, смотрите, Гарая приобретали за 6 официально, да? А Манчестер там готов чуть не на 3, то есть тут 5 концов получается. Есть уровень притязаний и уровень притязаний, да? И еще раз повторю, уже чемпионат идет, и 30 миллионов это хорошо. Но есть еще чемпионат, где тебе нужен игрок такого уровня. Если замены равноценной нет, а не так просто такого игрока заменить, чисто теоретически это можно, а как это будет выглядеть, когда сейчас придет и станет? Ну, я согласен, что Гарай, я практически уверен, что Гарай останется в Питере. Мне кажется, реальность будет высока, и ему ну, и большой Монако играет, кстати, я думаю, что если
весь чемпионат так или иначе команда играет другим городом, Дзюбой, а потом неожиданно будет выходить новую игру, но все-таки другой стиль игры, нежели у Дзюбы. И получается, надо все переиграть. Наверное, нет резонного держать такое дело, что вряд ли имеет смысл продолжать чемпионат и играть Лигу чемпионов. С одним Дзюбой, да, наверное, правда можно сыграть на острие. По логике надо делать эту позицию центрального нападающего российской. Но если это россиянин сейчас, ну, меньше на Евро молодежь очень приятное впечатление оставил. Другое дело, как он защитник другого класса будет там выглядеть, но как человек, который может не забывать, что еще все-таки думаю, что вопрос такого может быть открыт. Ну, в общем, нет, собственно, что нам мешает. Ну, а игра, ну, давай. Вот это не подавал, никто не отдавал. Нет, ну, мне вообще возможно, решительно по поводу Киржакова. Но всем известно, то есть вот как в случае с Аршавиным, на самом деле многие не очень понимают. У Аршавина не было никакого конфликта, никакой ссоры с Лосбошем. Все, что говорит про отношения Лосбоша с Киржаковым, в общем, сложно представить, как они будут в дальнейшем работать, тем более сейчас, когда Киржаков уже, получается, отправили, ну что, неужели для «Зенита» стало неожиданностью новый лимит 6+5 при всех, да? иногда есть, ну, что-то мы иногда можем не знать, такое. Хорошо, давайте. Если Иванова могут отдать, значит, есть какая-то другая опция. Но в любом случае, если иностранцы, которые не только нападающие могут играть, но еще могут позиции, чтобы его использовать, ну, понятно. Но в любом случае, если будут покупать, он еще продаст, ну, точнее, продаст тех, кого хотят переводить с большими деньги, потом будут инвестировать деньги в других игроков. Давайте переходить к другим командам. ЦСКА, который является вице-чемпионом России, команда чемпион. ЦСКА никого не купил пока, все. Кстати, в плане ушли в аренду Никитин, Бориса, с ним вообще расстались. Базилюк вернулся. Ну, что касается приобретения, возможно, ЦСКА будет нападающим, главная проблема для ЦСКА. Об этом говорил Роман Бабаев, о том, что есть желание взять Дубею в аренду, потому что Рома категорически просит Дубея избавиться, не будет оставлять. Дубея уже ответ предложение Бешикташа дважды, который собирался его брать за 3 миллиона евро. Оба раза Дубея отказался и говорят, что Дубея хочет последнего ждать возможности перед Россией. Не знаю, получится ли он говорить, почему он востребовал. вопрос в целом ситуации времени, потому что я так вот Я когда его смотрел, категорически кроме не содержания, есть вариант бюджета, я думаю, Дубея уйдет из Рома. Вопрос просто куда, либо в американскую команду, либо в Россию, но вероятность тоже не самая за своей аренду рассматривать. Очень странная, простите, довольно продумная картинка, очень странная карма, по-моему, этого футболиста, но вообще в общении производит очень приятное впечатление, он такой позитивный, и обожает футбол, при этом, допустим, еще в детстве, когда он учился в академии своей, там, где такое бывает, да, мне рассказывали, что у него там постоянно не любил, и, в общем-то, не любили, там, и обижали все, там, партнеры по команде, он учился, по-моему, вместе вот с Жерлином, собственно, да, еще тогда, и Жерлин был чуть ли не единственным его другом. Вспомните ситуацию с Бурной Кардуа, где у него тоже постоянно были проблемы с зарплатой, с ЕГЭ и далее по списку. То есть, удивительно, но я не понимаю, почему такого происходит. каждый день с этим сталкиваюсь, потому что хвалить его у нас поэтому в любом случае, я думаю, что у ЦСКА будет нападающий, не важно, Дубея, конечно, мы могут найти другого города, но, наверное, ждать нападающего ЦСКА. Мне кажется, фамилия Дубея должна быть. я фамилию, кстати, вот там на рынке, когда еще Бахай был, я его на лиге Мариинск пару раз рассматривал, когда раз, по-моему, они вообще. ЦСКА уже в плане сезона. Я постараюсь, как сказать, зрителям сказать, что Станислав Чепчесов, на самом деле, без всяких шуток, мы сколько раз по каким-то делам что-то обсуждали, и я говорю, Станислав Иванович, а вот такую игру вы смотрели, теперь понятно, про видео, у Чепчесова, я так понимаю, Кардашов вообще все маломальски известные футболисты, там еще, да, вы знаете, ну, в той или иной степени. Либо рассматривали в качестве возможного. Я так разговаривался. Так получилось, что мы с Норвегией взяли Ягуда, и он тоже не явился, и, ну, была такая То возможность. есть я к тому, что сейчас Фёдор Пятин, и в том числе для
и нет, я не буду держаться, но ну, так бывает, что люди как-то тут одинаковые, видимо, тут никуда не денешься. Почему-то мне кажется, что он может, вот, он не по возрасту мощный парень, не по возрасту, ну, я никогда на него обратил внимание, по платью, когда ты сказал 18 лет, я скорее не поверил. Еще Виктория, который находится в ЦСКА, он совсем молод, но у него российский паспорт. Давайте есть протокол, который является главным нарушителем статуса российского межсезонья. Забунивший имеет Попов, протокол, как пришел гранат, то есть Ладьян ушли Варя, футболиста, по сделки по вкладу, и там сумма довольно приличная для российского футбола, 6 миллионов. 6 миллионов в Уотфорд. И насколько я понимаю, Спартак сейчас в России, если даже как очень удивит, если игрока подают, то по месте Львова. Сейчас Спартак, насколько я понимаю, будет искать игрока, например, Вкладу на место левого. Игорь Инсайда, вариант пока, насколько я знаю, пока нет, но после будет идти, мы также Спартак сегодня сообщает, возможно, разнять Макееву в ближайшем будущем. Зелени Макееву, в остальном Спартак продолжает как-то серьезно обновляться. Давайте переходить к московскому Динамо, к самой интересной команде этого межсезонья, и огромное количество футболистов ушли из Динамо, Гранат, Супер, Спорт, Плане, можно продолжать. А дальше пришел пока со ним. Очень сложная ситуация с Миланом, но, насколько я понимаю, при всем том, что Динамо точнее, Бобик не собирается его оставлять, Мила автоматически активирует собственные контракты и Мила с Динамо. Я понимаю, у нас в случае все-таки Станислав Шевченко до совсем недавно времени был главным тренером этого коллектива, да, и ко всем этим вопросам, ну, вы, наверное, какое-то отношение имеете, если можно что-то пояснить из того, что, возможно, не по каждому, потому что это застрянет, а в целом, Ну, понятно, что когда мы зимой общались, и понятно, что некоторые вещи настолько заходили, а теперь мы прекрасно понимаем, почему и зимой никого не выбрали, а 4 футболиста отдали, почему контракты не продлеваются, потому что, ну, наверное, клуб не мог такие контракты дать, и не случайно футболисты уходят свободные агентами куда-то. как люди со стороны, да, так предъявили претензии, что же у вас там все уходят свободными агентами, что там? Здесь работа, если ты не можешь сделать то, что ты не можешь сделать. Да? Но здесь больше, наверное, Иван Бахач может на какие-то вопросы ответить. Я только был, как говорится, не настолько освещен или уведомлен в каких-то вещах. Ну ситуация, видите, какая она есть. И, кстати, объявили директор, как вы говорите, новое слово. Есть вещи, которые, наверное, не буду говорить, потому что... Но мы все читаем, понимаем, что действительно революция очередная Динамо произошла, да? Опять передача акции Центральному Совету, Борис Рамович уходит на президент, меняет Шимоль, Лаврентьевич, мне кажется, трансферное окно это часть, это глобальная часть. Ну, потому что Станислав Саламович был непосредственным участником этих механизмов, происходящих в Динамо. Да, и может жить стабильно и спокойно на протяжении нескольких сезонов. Новый вектор, здесь почему вас уволили из Динамо? Или вы ушли по своему никто не увольнял, а сам, но в совете директоров вижу, что говорю, что есть, как я
принципиальное разногласие в понимании того, что вам нужно как тренеру для того, чтобы выполнить те задачи, которые поставлены. Ну, дело в том, что как-то так получается, что говорить своему главному тренеру, а какие-то решения принимать, он до сих пор нигде не выступит, да, все-таки как это выглядит, как говорится, по большому счету. Потому что несколько слов сказал, я говорю, еще раз повторяю, я могу положить на стол то, что я вижу, тем более эту команду тренировал, и все сборы провели, и если вы хотите, уже в последней игре явно уже начали вырисовываться другие мелкие игры, которые мы делали. Меня спросите, почему это не было, допустим, в сезоне. Но согласитесь, что когда определенный уже бренд взят и по ходу перестройка, а мы это чувствуем, что как-то люди нацелены на одно, и сейчас только можно что-то поломать. Ну а в последних играх уже смысла нет. И команда уже чуть-чуть села, что ли, потому что не было ресурсов. Ну а когда с перерыва приходит с отпуска свежие, тогда мы уже начали скапливать, и начало получаться другая картина. Станислав, все-таки возвращаясь к трансферу, вот эта история с Милой и с Яковом. Я так понимаю, что это стало командой? Я так понимаю, один разговор, а потом вдруг он пришел к другому направлению. Надо было сказать, о чем, как я вижу картину, а все остальное, приходит здесь и тоже свои камни преткновения, когда я рассказываю. Еще раз повторяю, очень я не люблю осуждающих и обсуждающих. Я вот это знаю, что ты еще лет, да, для меня ваша поскольку, ну, я вот вообще сенсационно, потому что вы мне всегда казались человеком, который будет компромисс искать вот до последнего, особенно с учетом сезона, у вас престижная работа, крутая команда, там, с амбициями, с традициями и так далее. То есть, ну, приходит вся эта период, какая бы ни была там обстановка, вот так вот рубанет и скажет, там, ну, не знаю, там, что было, кто кому что сказал. Никто такой ничего не говорил, почему сегодня как есть. Просто чтобы вы не нашли компромисс, вот, да, должно было произойти что-то вообще, мне кажется. Ничего не произошло. Очень много руководителей, которые видят по-другому. Пришел просто мир, который видел по-другому. В этой картине я имел определенную роль, и, кстати, мы это неплохо содействовали, так, на всякий случай. Сейчас пришли другие руководители, видят все по-другому. Но я так понимаю, что созрело уже независимо от того, какая линия, принято решение, я не обсуждаю и не рассуждаю. Спасибо, мы разошлись, и сегодня Динамо для меня играл в Питере. Станислав, я хотел вас спросить, вот вы когда приходил в Динамо, он приходил тоже при вас, при президенте, Берге, Ажеве и так далее. Тоже определенные цели и задачи. Сейчас сменился, как вы говорите, там, директор, его какого-то линия нации. Да, исключительно по вашим ощущениям, Буйна готов двигаться по вот этому новому директору? Будет он идти или наш чемпионат? Хороший вопрос, потому что... Хороший вопрос, Дмитрий. Вернемся чуть посмотрим на игру Буйна в этом туре. Давайте мы все-таки как раз закончим Динамо. Еще раз, мы как Задача повела, я скажу, что очень больше, а мы не полностью контракт, который позволяет ему контракт активизировать, и Динамо будет по всей видимости. Что касается остальных команд, в частности Краснодара, еще одного клуба, который весьма бессолен, но смотреть на покупки футболистов из финансового фэрплея, свободных агентов заявляют Европу в свою заявку, поэтому смогут отнести страны, как пришли в команду, все пришли свободного агента, ну и, собственно, играть под Краснодара делать нельзя по правилам финансового фэрплея. Московский Локомотив, еще одна команда, которая, естественно, повышенный ажиотаж вызывает. Локомотива серьезное обновление команды идет, и видим, что пришел Коломей, Ченков, Нинга, есть большой игрок, который ушли. Но Локомотив, насколько я понимаю, как раз клуб, который собирает инвестировать футболистов, одна из команд, которая пока что пытается именно покупать игроков и ведутся поиски нападающих, прежде всего Локомотиву, ведутся поиски также игрока в группу атаки, насколько я понимаю, Локомотив очень серьезный интерес проявлял Мураду назад, но другие Мурад не захотел.
традиционно активен на рынке, команда продавала и заработала деньги. Этим летом Юрий Попов ушел в Спартак за 6 миллионов евро. Понятно, что фигура Шарль Габора сейчас основная, не совсем очевидно, что он останется в плане на этот сезон. Есть у кого, естественно, клубы, которые в России, опять же, Локомотив, Спартак, много говорят, но остается вопрос Габора открыт. Я думаю, что вероятность есть, что он останется в Кубани, то, что он покинет клуб, отправится в другую команду. Ну, а бесплатно украшение Кубани с точки зрения имен для стадиона, который может выполняться, когда будет такая шарная вечеринка. Хорошо, понятно. Спасибо большое, Нобель, за доклад. Я тут начал, потому что еще почти полтора месяца было закрытие трансферного окна. И что произойти может, но нет такого ощущения, да, согласитесь, что при закрытии сенсации вдруг придет чемпионат России как неожиданный там футболист. Ну, просто на самом деле можно посчитать, даже по цифрах, которые могут мы не знаем, если бумаг. Просто посчитать количество звезд, которые осталось в чемпионате России, по сути, если вот звезд европейского масштаба, если это в 2013 году было очень много, около 10 звезд такого европейского масштаба, то сейчас, если не брать «Зенит», где есть Хав, Вице, Эльдар, есть Вольгуна, Динамо, конечно, можно найти молодых перспективных, безусловно, и в ЦСКА, и, безусловно, можно тоже, да, может, Роман Еременко, но вот что именно звезд уровня Хава, Дара, Вице, Вольгуна, которые раньше тоже их практически не Ну, как перечислил всех тех, кто были, где остались. Нет, нет, мы расходимся. Может быть, Кубань, может быть, игроков наших. Может быть, Диара, который играл в Локомотиве. Ну, и если мы поедем в Европу, спросим, знали ли, условно говоря, Диара, естественно, Диара всего или был Диара. Кубань, был Динамо. Нет, ну, Динамо уже не было. Да, сейчас, если «Зенит», где собраны красивые имена нашего чемпионата, то остальные команды... Ну, не надо забывать, что изначально клубы формировали состав 10+15, да, теперь 6+5. То есть здесь теперь я не понимаю, что они могут иметь больше 10 легионеров заявок, но легионер, который обязательно должен являться составом. То есть для того, чтобы купить кого-то нужного, надо продать. Да, я уже понимаю, чуть позже, просто неправильно с самого начала разговора заниматься. Но, собственно, первый тур это есть основной разговор, потому что пока футбол только он так, он вкатывается, пока еще должны к новому реально немножко привыкнуть. Давайте разбавить разговор футбола с центральным маршрутом. «Зенит», «Динамо», я надеюсь, что большинство это просмотрело. И, опять же, поскольку у нас в студии так получилось, что человек, имеющий совсем недавно отношение именно к «Динамо» и готовящий команду к сезону, я хотел очень честно и спросить, понятно, что Андрей Федорович вряд ли мог что-то там такое существенно изменить, мы должны это возможно пример, потому что почему нет, видно, что команда хорошо подготовилась к сезону. Но более же не будет, знаете, как бы на зло себе, что вот взять и черкнуть из того, что было сделано, и сразу насадить, что смотрели. То есть я как полагаю, ну, в целом мы видели «Динамо» в том виде, в котором вы себя команду там показали. Ну, я не думал вкратце, что мы много поменяли в этом процессе в плане упражнений, чтобы вот боевую было зачетка, и вот уже реально Монако моя задача была не решать. Потому что если с Аяксом где-то надо поставить в составе, то здесь уже все было понятно, игра совершенно другого качества, такие выходы мы тренировали забавные. Ну, я также, кстати, сказал, что Ну, говорить, на скорость это нельзя. На скорость, когда ты можешь сказать, ну, 8 россиян, 8 россиян, да, мы говорим про «Зенит», но 8 россиян. У «Зенита» каждый иностранец, смотрел, почти иностранец. Сейчас я вас и Монако разговор со СМИ, Дьяков, Жирков, Забни, Иона Кокорин, Иона. Это сколько? 7? Он весил всех. Ну, считайте, Я в конце матча, уже после удаления Гуша, когда заметил
что вот когда как 10 было, по-моему, никто никогда не знает, чем он все закончился, но в этот момент, по-моему, как-то уже основательно все, ну здесь забивали и игра пошла немножко по-другому. Ну, понятно, что сейчас любая ошибка, и вот так, и команда. Да, сейчас Интересно, сейчас ладно, все считается, что ваш команда, да, еще не успели отвыкнуться от того, что уже... А я вам скажу, что я его не смотрел, я потом посмотрел отрывки, там, какие-то моменты, он так получилось, что такого, что вовремя гости выходят, и не мог у нас так принято, футбол не игрался. Вообще, ощущение, у вас, кстати, у вас чувство досады, что вот прошли некий путь, короткий слишком, да, для того, чтобы что-то настоящего сделать, и не позволили вам дальше работать, заниматься. И как бы, Я до первого не скажу, очень спокойно. хорошо, Зенит чем-то вас удивил, кто-нибудь здесь сидящий что-то новое увидел, как в Зените? конечно, Дзюба, мне кажется, конечно, Дзюба, потому что Дзюба все увидели, я говорю, по имени, разве Дзюба он что-то изменил? Обратите внимание, как Дзюба играл Шалма, да, вот в баскетболе есть такой парень, да, вот стоит центровой, там, не хотел улицу. Здесь Дзюба за счет корпуса, сколько таких мячей штрафных сделал. Мне кажется, первый тайм не очень грамотно против Дзюбы играл Губача. Оставалось, а Губач не ходил за Дзюбой глубоко. И в результате создавал глубину ворота. И Дзюба получает мяч, вот, дальше, Два момента. Зенит уже вторую игру вкатывается и дает сопернику определенные вольности. И вот в этой игре, мне кажется, что все-таки не до конца Динамо символирует. Динамовцы и Динамо. Ну да, вот. Ну вот, кстати, второй матч подряд Зенит официально, он показывает эту тенденцию. Забил второй мяч. Зениту далеко штрафных еще чуть-чуть. Второй матч идет. Ломатинов не открыт 1-1. 2-0. Поэтому сейчас даже там 9 разницы нет. Мы работаем, делаем свою работу. И его ходили, кстати, туда, когда там играли дома, в Десером, не помню, и там выиграли, вышли из Десером, выиграли квартира, и с нас выиграли Десером. Ну, много было игр, поэтому я даже не обращаю внимания, что остались Десером. Хотя, конечно, они было отлично. В этой игре, конечно, Динамо такой бонус потерял. Не было другого Самбара, если вспомнить прошлый год, сравняли еще перед после стандарта, да, но и сколько таких матчей спас Самбар, да, и Лигов как раз вот спас, но вот их не было, и в итоге после Динамо потеряли, когда в втором тайме уже Министрей приходил бегать за мячом, как правильно сказал Копелев, не очень любит и умеет это делать, играть на более игральное основание, потому что оно, в общем, вполне любопытно, понятно. Спасибо. Надеюсь, что у нас зрители достаточно опыт. Я не знаю, какая другая команда. Динамо Локомотив, с Зенитом, ну, наверное. Хорошо, давайте посмотрим. Сегодня вопрос был не за кого вы болеете. Вам не написано, что Фаворит чемпионата. Какого? ну, понятно. Посмотрели, говорили. У меня нет впечатление тяжеловатой команды. Вот я могу видеть, и тем более, если мы сейчас не, кстати, опровергли, что они собираются там с кем-то оставаться, тем не менее, если эта команда исключительно игровская, там высочайшая квалификация игроков. Я не очень, честно говоря, верю, что мастерства тренерского хватит Зениту для того, чтобы оставить титул чемпиона страны, еще с задачами в Лиге чемпионов, если не удастся удержать хотя бы одного из обозначенных главами игроков. Тем более, если речь идет о Гаре. Они начали подготовку где-то, наверное, день 23-го и 25-го, сейчас не уже чем. Поэтому
10 дней это не хотим, будут вкатываться, другому. Вот как раз Манчестер, да, вот собрал, полетел, у них 8 августа начинает чемпионат, то есть начинается там и вот Бог, который прошел Челси и Тоттенхэм, прекрасно знает, как команду готовить вот в этот сжатый срок и через официальный игру играть. То есть у них игра за трофей, но при этом она еще и в плане забора играет Динамо то же самое. И мне кажется, прошлый сезон, когда Зенит вкатывался против Арсенала, помнишь эти крупные победы, Торпедо, кто не был первый тур, им это позволило легче, вот как раз когда соперник играет полегче, да, в начале подготовительного периода, ты как бы это делал, когда он это держал, в прошлом году был хорошо. Сейчас начинает начал раньше подготовку, но, разумеется, будет выглядеть тяжеловато. И человек, который тоже начал раньше, и тоже, видимо, у нас тоже, помните, приехали 28 числа, но и надо сказать, что понятно, что они работали, и понял, травмочка была микротравма, и потихонечку подготовить, и видно было сегодня, что все, как говорится, должны. Давайте посмотрим ключевой момент. Ситуация игра, которая очень хорошо нам показал других планов, которые у нас совершенно не правила, ошибка очевидна, но здесь, опять же, вопрос в том, Дениса Нагиева, матч уже точно совершенно никак не влияет. 4-я минута, если принимается решение судьей, то понятно, что игра идет несколько вот я сейчас смотрю, специально тоже что-то не видел. Знаете, как это? Нет, говорят, 3 судьи, а не 5, да? И здесь каждый раз большой удар. Да, просто откровенно ударил Губача. Кстати, ну, я не знаю, там такой глаз должен быть у Лескова, что это рублей. Наоборот, это как раз есть, да. Это и пенальти, еще и если был удар, я думаю, что вероятность мы с тобой прекрасно знаем, что это вероятность как бы разворотами, отлично спят. Иногда это на самом деле очень интересный момент. Официально признали и озвучили, что никакого существенного влияния на улучшение судейства. Если бы не разворот, то считали бы гол. Конечно, бывают ситуации такие, включающие ошибки. Поэтому ситуация на опыте, да, то есть, может быть, он чувствовал, что судья в этот момент не видит, как бы не показал, да, не это сам. Да, понятно, да. Давайте дальше смотреть еще один важный эпизод. Футболист, о котором Станислав Соломович корректно уже в прошлом году отказывался что-то говорить как тренер футболиста. Сейчас, например, даже будет играть на том уровне, которого все от него требуют основного лидера атаки сборной России, которому играть в 2018 году будет одним из лидеров. Ну, смотрите, когда чемпионат идет, хочется знать, что лучше футболиста по большому счету не трогать, где-то подсказывать, сейчас опять 20 дней отпуска, который был, есть возможность подумать, 20 дней общаясь на эту тему, когда он уже свеженький пришел, какие-то намеки мы сделали, что у нас как действовать дальше. Понятно, что я сейчас ничего не конкретизирую, это наши внутреннее дело. Но мы конструктивно поговорили, что в моем понимании, что надо сделать, внимательно какие-то выполнять вопросы. Я думаю, такой вот место журналиста, да, место сейчас такие стараемся, между тем, есть человек слишком получает большую зарплату, и у него нет ни малейшей мотивации, стимула убиваться на поле, на тренировках, чтобы расти. Это не важно. Ну, как вы можете себе представить, что у меня нет, у вас важно, я говорю, принцип. Зарплата или зарплаты. Нет, вот я вам говорю, как есть, все-таки зажил. Мы реально поговорили, и на следующий день буквально уже вижу ростки нашего разговора. Опять человек свежий пришел, и когда каждый день игра идет, он все равно перепитываешь. А когда человек он подумал, все-таки, когда его
там уже был Александр Кижаков. Пока закон еще нет, Да, сегодня будет, значит, сегодня видно было, что он понимает, Ты не считаешь, что это то, о чем многие зарплата это не проблема. это радость? Зарплата не проблема. Его проблема, его зарплата точно не проблема. Но не зависть к его зарплате, вот это проблема. Причем Или это серьезно, то есть вы действительно считаете, что это не мешает журналистам прогрессировать и развиваться, потому что, как считается, им переплачивают слишком большие зарплаты, которые... ну, если он сам себе не переплачивает, есть ситуация, у него такой контракт. Ни разу не было, чтобы Саша никакого ушел наперед. У него получается или не получается. Если бы раз, два какие-то вещи, мы спокойно всегда все обсуждаем. Другое дело, что наверное, более опытные люди, я имею в виду сейчас моего коллегу, все набросились на его зарплату и как вообще сидят. Но нельзя, вот есть футболист, забил, не забил, отдал, не отдал. Давайте тоже буду на зарплату. Нет, вы хотите это услышать, то есть с точки зрения желания прогрессировать и расти как футболист, проблема Вот чаще общение ваши, как говорится, ваши обзоры вот больше забирают мотивации его, нежели его... Нет, молчать не надо. Надо писать забил или не забил, отдал или не отдал, открылся или не забиваешь. Пишите, что не забиваешь, но не из-за того, что зарплата, а потому что не забил. Тогда другой вопрос. Как вы считаете, полезно ли было наше жизненного опыта? Мы же понимаем, что Я там знаю, во-первых, и мотивационный момент, и опять же, когда ты в таком обществе, что все-таки надо бороться и локтями поработать, и опять же, каждая тренировка как последняя, потому что реально уровень тренировки, уровень состязаний, там, уровень лиги не позволяет тебе работать, как белый дрон. Поэтому очень хочешь, тебя ситуация выталкивает. Опять же, и по давайте дальше смотреть еще один момент из игры, переходит еще самого этого матча, Артем Дзюба, момент, после которого был назначен пенальти, был в игре, мы все сразу поняли, что там случилось, давайте сейчас посмотрим, и потом уже туда полетел, и если вы не понимаете, скорее это движение явно забить. Дзюба первый мяче или что там? Ну, во-первых, ну и, кстати, не надо его когда потеря не обоснована. И здесь же на атаку потеря. Один вступил в борьбу, второй вступил в борьбу, пролетел. И Губачан на месте, значит, и подряд. Ну, очень, кстати, поставил. Давайте теперь о Дзюбе, все-таки это событие, переход человека в Луку, да, и молодой, как перспективный, даже не совсем правильно говорить, уже сформировавшийся футболист, ну, такой медийный персонаж, безусловно, его переход, да, из Спартака в Зенит, да, то есть из Анаса, то есть такое, вот общее впечатление, как он. Мне, например, Дзюба очень понравился, да, в матче, если он всегда так играл, он, наверное, играл вообще ведущий роль в городе везде. Но мне кажется, ему не всегда хватает вот такой злости, да, смотреть матчи. Смотреть он играет, когда вы сразу помните, у него в Спартаке матч, один из первых, когда вы все говорили, что Дзюба, не Дзюба, а как он себя, по-моему, не так, да? Не, он форму, с Нантом на выезде 95 технико-тактических действий. В 95 году это был 2007 год, да? С Нантом? Не Нант, да. нет, ну сейчас не представляю. Нант, насколько я помню. И 95 ровно мы играем на кубок в Брянске и делает 20 действий, понятно, да, может разница. Поэтому мы эту тему, кстати, обсудили, и мы
Свобода Динамо старается играть более размашисто. И я бы не сказал, что у Динамо есть такая плотность на своей плане поля, как это было у Локомотива. Поэтому там дрюк потерялся. Здесь чуть больше было пространства, и центр баланса Данила Кубача. Это позволило себя проявить чуть лучше. И он понял, что не надо разбрасываться. Налево, что он наоборот показывал в очереди. Он был мэтным боком. Он был человек штрафной. Вот эти моменты, когда он принимал мяч, вот отводив, да, продавал защитника, это же самое, это сложно всегда. Я не до конца наработал эту комбинацию, когда Халк просто у него как-нибудь в футболе играет столба. Это все, когда он бьет, как они просто садились, не понимаю, как команда будет вообще. Нет, он будет защитник, который пограмотнее, чем помимо того. Не надо Беглееву стрелять. Поэтому, если ты не прибежал, то все, то, конечно, он тебя продает. С его мощью, с его весом, шансов будет немного. В первом когда Тарас был в Акадии, да, по-моему, если не ошибаюсь, схожим образом это история. Говорил, что у Дюба очень много зависит от эмоциональной составляющей. Я был на матче, работал на Суперкубке, просто невероятная конструкция была в адрес Дюба со стороны Петров, потому что такой, на самом деле, не очень красивый момент, когда все футболисты «Зенита» уже после победы праздновали и танцевали песню «Хоп, давай, давай», вместо определенных куплетов фанаты «Вираж» заменили на оскорбительные в адрес Дюба. Это все выглядело достаточно нелепо, что это все футболисты танцуют. Но после игры Дюба абсолютно в привычной такой веселой манере. Да, ничего, говорит, как с фанатами не помиримся, все будет нормально, они не отримут за своего. И думайте, спокойно. Такой момент. Ну, скорее, надо что-то доказывать. Потому что он понимал, куда он идет, а ты как-то он идет, то есть принципиально он соперничает в «Зенит», и я думаю, что он морально готов. Ну, сегодня первый шаг был большой примерен. Да, да, но, конечно, задача будет голов. Пока 2 игры 0 голов, ничего не сделал. Но если не сказал, вообще хорошо. Нет, я не говорю, коллеги. Можно я говорю, хороший человек, который делает в команду ниже 10-го места. В Лиге Чемпионов «Зенит» сам увидел, что это, к сожалению, немножко не то, с чем можно будет раз результат. Поэтому для «Зенита» лакмусовая бумажка — это только Лига Чемпионов. Чемпионат России сейчас, по большому счету, для «Зенита» это вот как чемодан без ручки. То есть такой, как бы, с одной стороны, можно выиграть чемпионат России, но при этом все остальные там а вот если не выиграют, то будет плохо, но при этом все равно все будет лезть Лига Чемпионов. То есть чемпионат России, наверное, для общественности может стать Сейчас основная задача если «Зенит» неудачно чемпионов, они называются «Зенит» с первой картины, да, не конечно, но, тем не менее, все равно, нет, они сразу напрямую. Надо понимать, что действительно ставка делается на Лигу Чемпионов, но при выступлении в Еврокубках. Там пролезть через фоточку, как смотри, ну, это здорово, 6 очками, но потом Беслава цель, не выставить за эту игру, то ты говоришь, что второй часть сезона может «Зенит» вывести. Даже если «Зенит» в чемпионате будет лидировать, да, надо сказать, что все равно Вилош Борщев, при учете, что он настроил, по-моему, в Петербурге, но если не все, то очень многие против себя. Но вот опять-таки возвращаясь к примеру Суперкубку, было всего 2 человека, которые освистали и на представлении команды, и после того, как объявляли фамилию обладателя титула. Это был Дзюба и Вилош Борщев. Какой-то осталось. Ну, он там стал участником с такого эпизода межприятного со штрафным, но освистывала публика Вилош Борща. Понятно, что там тема с Ашариным Киржаковым и так далее. Понятно, что болельщики не снимают, не увольняют, не возвращают. Но это тоже очень
что это сам, он не сам подумал о том, чтобы сейчас уйти. Для него не самое любимое место, скажем так. Я не могу говорить о Милана. Он просто нашел амбиции, который в данный момент был соответствовать его финансовым достижениям, да, учитывая нынешнее место работы. И его амбиции было сборной. Я говорю, что для вас больше чемпионов, это огромная мотивация. Да, конечно, Действительно, для всех из них это самое интересное, что чем мы ожидаем. Еще один матч, который нас, безусловно, интересует в контексте не только команд, которые играют, в контексте сборной России, которая предстоит решающий, по сути дела, матч на Швеции, совсем скоро в борьбе за выход в финальный чемпионат с новым тренером. Это Игорь Денисов. Не могу не спросить Станислава Черчесова в связи с конфликтом. Денисов перестал попадать в состав, но тем не менее остался в команде. Ну просто ваш комментарий поведения игрока с новым тренером в основном. То есть, в принципе, это нормально, да, что просто Денисов не самый обычный игрок, учитывая его трансферную стоимость и зарплату. Поэтому, естественно, интересно к этому событию и кто какие-то делают. Нет, мы удивлены, что клуб, в принципе, его заставил, пытался. Ну, я вот уже несколько раз сказал, есть клуб, а есть главный тренер. Главный тренер всегда говорит то, что видит, то, что считает нужным. Клуб принял то или иное решение. Они бы ответили на эти вопросы, потому что я не могу отвечать за других. А если в этом игре есть, что в целом он был очень активным, он был момент футбол, когда первым законом исполнитель атаки, соответственно, получился пенальти. Второй год большой, но это просто он давно не играл, и форма не соответствующая. Вопрос на ошибку, да. Форма у него динамовская, как вы видите, все остальное. Да, вы же футбольный человек. Я, да, очень футбольный. Да, мы не футбольный, да, его знать не профессионал. Нет, да, еще раз повторяю, не очень бы хотелось обсуждать футболиста с того, которого я уже полгода не видел. Еще раз повторяю, нет, не конкретно. Ну, обсуждаем все, а это уже тоже не давай последний гол. А что я сказал? Здесь что-то личное. У меня нет ничего личного. Денис, будем молчать. Ну, у него есть главный тренер клуб. Почему так или не так, это уже вопрос не. Но свойство клубу сборной принесет, учитывая его игровые возможности, на ваш взгляд. Но он главный тренер сборной. Но, в принципе, играл, вот это Я тренером сборной, мы поймем, еще момент матча, и хочется понять, с чем они были связаны. Ну, были ошибки, но еще раз повторяю, я не его главный тренер. Человек ошибся, все видели, что он отдал футболист перехватил, потом пошел в опор. И, ну, что мы будем сейчас, можно там ошибок и у него, и у другого, и третьего, и готов. А политику можно ставить, он уже заявил, он сказал, да, и пока чувствует, что не доверяет ему возможно, ставит его на состав, но вот если Динамо как-то так уверенно выглядит, да, сейчас, ну, во-первых, он много игр он сыграл, и опять же, враг у него пришел такой же, но общение надо дать ему и возможность чуть-чуть время с ним познакомиться, ему чуть-чуть акклиматизироваться, что ли, потому что, во-первых, он определенного уровня футболист, и ему надо определенный подход. В всяком случае, мы часто общались на какие-то темы. Опять же, второй тренер определенную функцию выполнял, и на реально хороший уровень. Понятно, что жалко было расставаться, но опять же, по той причине оказался в другой команде. И вот дайте ему, пожалуйста, чуть-чуть время и не гоните, как говорится, во всяком случае. Не, ну, понятно, что есть одна-две ошибки, которые бросаются в глаза. Кстати, мы это часто обсуждали с ним, потому что, ну, реально вот играет, потом он делает ошибку, я все время говорю, даже парикмахер поймет, что ты ошибся, понимаешь, это просто футбольный что. Поэтому вот какие-то, ну, реально вот эти, которые просто иногда запоминаются. А то, что он делал, забывается. Ну, так как мы смотрим не так, как парикмахер, там, и так далее. Мы ему давали возможность играть, он практически до того момента, пока реально
Я могу принять извинения, когда извиняются? Получается, да. Получается, тогда извинения вопрос. Да, извини. Мы больно уйдем, оставим, как вы ощущаете. Это надо вот сейчас такой вектор нашей связи. Ну, мы сделаем так. Во всяком случае, после того момента, когда было понятно, что я вожу, мы с ним повстречались, не только с ним, но болезни, которые сами изъявили желание, просто как принято, а у них, во всяком случае, мы поговорили. Ну, понятно, что я нацелен на соответствующий группу, что тренер сегодня есть, завтра его нет. Они профессиональные люди должны свою, как говорится, лекцию носить. Копилку клуба, что ли, выполнила, что он в той ситуации, что я оказался, потому что других целей. Я с ним на эту тему сам лично 3 раза встречался и разговаривал. Поэтому я реально среди них и другими, кто еще не изменился, что все-таки меняется, и причем не по моей воле и желанию, и это надо принять, и реально искренне любить, что будет, и все остальное, как говорится, решайте с клубом, как вам будет. Ну, моя, понятное дело, что упоминать наш чемпионат, и динамский политики его приняли, и радуются его, поэтому понятное дело, что если все это или нет, соответственно, что он остался в клубе, и Получается, что он оказался в нашем чемпионате благодаря вам. То есть вы его уговорили, но он приезжал к вам, да, и он приезжал к вам. ну, можно и так сказать. Ну, я со всеми футболистами сам всегда разговариваю, какие-то нюансы довожу, и вот в этой ситуации, в которой они все оказались, по волшебному слову вектора, которому хотелось увидеть. Вы это оказались. Да, Вы там вектор. Вы увидели вот эту, представить, девочки. не, ну, ситуация неприятная, еще раз повторяю, есть определенные моменты, и те победы, которые у нас были с ним и с командой, ну, мы вышли на тот уровень, откуда не просто ни ему, ни команде, ни болельщикам. Правые после Европы были уже чуть-чуть не те, и сразу просто... Здесь смотрите, какой момент очень тонкий. Вопрос ситуации российский чемпионат, понятно, что финансовая история, об этом знает вся Европа, имиджевая составляющая. Когда вы были на приехал, все прекрасно понимали, вы приехали на хороший контракт, под амбиции, под желание переезжать на Лиге Чемпионов, здорово играли в Лиге Европы, засветились. И сейчас ситуация разная. То есть, получается, он приезжал к тренеру, который ушел не по своей воле, а команда не пришли новые игроки, которые помещали. Пригласить в Брэдбена, когда он говорил, что вот этот проект, и теперь условно там французская пресса, любая другая пресса, которая будет брать интервью у Брэдбена, он скажет, что он говорил, в этом чемпионате, идея жутковость повышает, и нам обещали одно, получается, нам видит другое. Плюс вот это еще история. Это все вот на имидж. Набрасывает. Не согласиться нельзя. Первый пример, который случай. Нет. И достаточно заявительно в этом смысле команда идет. У меня есть свои проекты, они разные, может быть, по бюджету и по направлению, они уже несколько лет, извините, ЦСКА, да? Но в остальных командах они у меня совершенно сумасшедшие звезд, вот именно такого уровня, как Брэдбена, потому что как Василий найдет сборной Франции, когда Анжи приезжает, люди за 30 миллионов евро. И вся Европа сказала, ну а кого, что делать Анжи, а через несколько лет. Ну, мне кажется, не стоит преувеличивать, потому что, например, если должен был учиться, он пришел конкретно тренеру, понимаете, в этом смысле чемпионат Азии пострадать мало. А чемпионат Азии в этом смысле пострадать. А то мне надо тоже кто-то не нравится, но ты хочешь получать зарплату, тогда не надо разговор вести, играть за зарплату. Но человек во Францию уже надо сегодня, что он... Я не понимаю, играть не мешает. Он собирался биться, он боролся, я думаю, что он хочет играть и нам, он хочет играть нам, а не только считать Россию, но еще и его, вот и все. Я знаю, что она пошла, Брэдбена перешел проект Анжи. То есть его, получается, не отпугнуло. Понятно, что это совсем другой клуб, там Анжи, Динамо и так далее. Однако он мог... Ну, сейчас мы не можем только его на первый рассматривать, но и других футболистов, причем не обязательно ни Вампер, ни Лучан, ни еще кто-то, и российских футболистов все-таки определенная амбиция есть. Компания за игровой жизнь
всего. Кто знает, какой футболке в следующем матче Динамо будет находиться какой-то. Да, неизвестно. Тем более, что амбиции все равно никто не обращает внимания, поэтому, по большому счету, вот эта европейская компания в Европе, да, для него стала первым таким вот настоящим испытанием для человека, который вообще уже не мальчик, то есть он спокойно, бесплатно, вечно молодым, Нет, полгода у нас же реально обратите внимание на лицо, реально было прям вот момент. То есть, он не является победой чемпиона. То есть, ну, амбиция страница, надо показать лучше. Нет, он повзрослел. Реально, мы даже когда может капитанский класс. Я рассматриваюсь с Европой. Они вещи обсуждаются больше, да, все-таки никто не одним футболом уже человек, и иногда, если честно, превращался в старшего товарища, без зеркала, чтобы они вообще и по жизни все-таки есть вещи, которые надо как бы практически обсудить, и каких-то больше, когда они главному тренеру заходят, согласитесь. И это обсуждали, если брать чемпионат, что я уже говорил, и он в 13 лет никогда не добивался турнира. И я символизирую сборную пошел. В этом плане у нас реально был контакт, поэтому каждый прибавлял. И тут не поэтому, опять же, уже много информации, опять последний раз смотрели, показывала. И в этом году, ну, как у нас по-другому, ну, Дальше, да, но я особо придерживаюсь сейчас относительно Казани. После матча у нас там более высоким соперником, это удалось, конечно, пенальти. В любой момент из удаления, на то, что влиял, ну, просто, Ливер был больше, конечно, передач своим партнерам. Завершаете третьего атаки действия более активно, но мы все работаем всего 4 недели, вся команда прибавляет. Первый тайм прошел под нашу диктовку, я имею в виду, от обороны, выходом в атаку, имели несколько моментов, забили мяч, но, конечно, за несколько минут получить карточку и пенальти, конечно, это повлияет на всю игру в целом. Конечно, во втором тайме уже понятно, что мы действовали от обороны, игроки уже подустали в концовке, но, опять же, не хватило точности, были несколько хороших выигрышей, еще не точно привела к тому, что мы проиграли. Я просто хотел бы привести две цитаты, на мой взгляд, такие вот очень ярко озвученные и предвещают высказывания. Одно из них как раз высказывание главного тренера «Зенита» Андрея Шибоша, который резко высказывает лучших из возможных решений. Это как футбол, такие, когда выбираете Халковиц или Гарайт, или когда-нибудь тут, российский чемпионат, когда мы можем выходить в другой стране, уже не хотят. Так что это большое разочарование позиции тренера, у которого задача играть в Лиге Чемпионов. Да, для тренера порой эта ситуация довольно тяжелая, в отличие от тренера сборной. Я бы выделил реплику Сергея Гарис, короче, смотрит на решил и будет чаще, может вернется и Алекс Спартаков, наверное, центральный. Сергей Николаевич остановился, я работаю я, в отличие от вас, журналистов, работаю именно такой тренинг. Вот, собственно, и все. Поэтому я считаю, что давайте много тратить насчет того, что плохо или хорошо правило принято. Понятно, что за 2 дня до начала чемпионата не очень здорово. Тем не менее, я обратил всеобщее, что при старом лимите, да, 7+4, достаточно такого вольготном, юношеская сборная выиграли достаточно много титулов, что команда Камуки выиграла 2 года назад чемпионат 17-летний, играла в финале впервые в категории до 19 лет с очень сильной сборной Испании, выиграли можно, есть 3-е место у команды Болгарии, тоже несколько дней назад. Потому говорю, что никакой связи никто
показал, что существует связь между системой лимитов и результатами сбора. Нет такой формы. Нет, когда мы в 2008 играли шоу «Страна» чемпионат Европы, в итоге, да, дали, как вы считаете, а он стал тогда не бывает. Он уведен, и для того, чтобы к сборной 2008 года пришли вот молодые российские футболисты, которые суметь, никто той сборной, а сборная не стала сильнее после 2008 года. Не стала сумасшедшей командой, новых имен. Да нет, даже игрок, который прошел в обоих Андрея Шайн, говорит, что для российских, да. Сразу ветераны, конечно, не знаете, что вот эти молодые Гасилины, Швейгаевы, Головины и те, кто сейчас здорово играет в чемпионате Европы, получат автоматический шанс играть в премьер-лиге. Они будут продолжать играть за молодежные команды, будут продолжать играть за сегодняшний матч Испания, Россия, что более глобальное направление нашего футбола, и почему у нас тут молодые игроки не развиваются, это необходимо поднимать уровень профессионалов, для того, чтобы там играли молодые футболисты, чтобы они там прогрессировали, и потом уже переходили в команды. Вот просто Испания, конечно, там Ваня сказал, что на сессию институт аренды нормально. Институт аренды, когда клуб, который платит большую зарплату, аренда нет, где можно прогрессировать. Занимается, что маленький клуб СПНЛ не сможет платить игроку Зениту, сколько какая изначальная альтернатива, столько, сколько ему платит клуб, не 50 на 50 никак. Эта система работает, нас надо придумать, как она должна работать, что будет с одной стороны. Что придумать, если в запасе... Вариантов есть много, и а если нет денег, нет, можно спросить, нет, вариант, что на 100%. Да, они разбираются, это делают. А просто получает кого-то можно требования, чуть-чуть требования повысить. Как ко всем, главному тренеру, помощнику главного тренера и футболистам, естественно. Но, как Валерий Юрьевич часто говорил, что все время виноват не тот, который на поле. И в Австрии, кстати, на моих глазах это происходило, и в Швейцарии, вот недавно, когда были, общались, и с Павел Карловым, все это требует. Но надо изначально правильно отбирать. Понимаете, чтобы на выходе, чтобы было, если селекция изначально неправильная, потому что селекционеры, вот, говорил, каких 5-летнего, наверное, не определил, 8-летнего тоже, 10-летнего, наверное, тоже. А вот, когда я ну, там я понимаю, да, уже чем речь. Поэтому у каждого свой талант, да, у Федорова 10-летний возраст определяет, что будет. Я не смогу. И опять же, не видел. Понимаете, да, там должен быть профессионал, и там, и потихонечку. А если мы изначально 10-летнего берем, который никогда не будет футболистом, да, а тот, который будет футболистом, ну, мимо его прошли. Так что же бывает. И опять же, не очень процесс. Знаменитая история Солнцевидера, который родился в деревне, где жила там местная, деревня Красновата, где несколько сотен человек, но это как его раскрыли. Он играл в местном футбольном клубе, если не ошибаюсь, этот проект назывался. И тренер этого футбольного клуба, человек с лицензией, напомню, практически из деревни, сигнализировал местному скауту Баварии, что вот у них есть мальчик, который в этом мире там забил за один сезон типа 60 там, или 50 голов, до следов на их уровне вот эти деревни играли друг другу в футбольный клуб. И я нашел даже потом интервью этого тренера, который рассказывал на полном серьезе, как он этого 9 или 10-летнего Юрия расстраивал игру этого футбольного клуба и строил ее. То есть, в принципе, у нас эта система не могла бы отыскать этого лидера, потому что у нас как минимум в такой деревне нет футбольного клуба. Нет, но он всегда будет подавать, вот туда, куда он будет его подавать, а тут уже не будет ответа. Юля этот вырос бы не стал бы никогда футболистом, а стал бы там трактористом, грубо говоря. Да, может быть, и вообще никогда не знал, не продадут. Вот, поэтому разговор длинный, разговор серьезный и так далее, но поскольку система вот эта принята, давайте смотреть футбол и обсуждать его в чемпионате
за тех, которые находятся по этой системе. Ну а дальше, когда у России появится новый президент, наверное, он озвучит какую-то свою программу развития футбола, служб и всего прочего, поскольку все мы понимаем, что не только в цифрах этих 6 плюс 5 или 7 плюс 4 будут далеко, не только в них, а все гораздо сложнее. Давайте двигаться дальше. Все-таки, может быть, сегодня попробуем переформатировать программу. У нас основной разговор идет по центральному матчу тура, которому мы посвятили длинное время. Все остальное будет гораздо компактнее, потому что, ну, как мы видим, разговор о каждом матче превращается в 3 часа, как об этом коротко не говорим. Поэтому дальше будем иметь головку, но поскольку центральный матч тура каждый раз новый, мы, так или иначе, у каждой команды сумеем подробнее поговорить. Давайте отправляться в Москву на открытие арены, и наш ведущий корреспондент Ирина Василова образом, другим взглядом от поля расскажет нам о том, как прошел дебютный матч Дмитрия Олеговича в качестве главного тренера. Уже подъехал и новый тренер, и буквально появится вот на этой скамейке. А вдруг не именно Олегович. И как только главный тренер появился на поле, завязался оживленный диалог. У некоторых эмоции били через грань. Здравствуй, ребенок! Я приехал приглашать, вы его знали. Я здесь придет Олег, все будет хорошо, Дмитрий Анатольевич. Я ждал, я рад возвращению наших пока президента. Пока Олегович налаживал контакт с болельщиками, его помощники Дмитрий Анатка и его Титов проводили разминку. У последнего тоже немало поклонников среди старшего поколения. Титов всегда был моим кумиром, и помню вообще все его матчи, и очень жаль, что карьера его немножко была подпорчена, ну, криминальной, а Олегович, работяга, по-моему, всего своим трудом добился, и мне кажется, вот такой подход, по такой нужен, как я, чтобы бороться, рваться, и все получится. Стартировали по золотым временам, а дети вовсю готовились к старту чемпионата. Их на стадионе оказалось немало, и у каждого в запасе была собственная кричалка. Ну, например, вперед Спартак, Москва, вперед Спартак, меня один с тобой выиграл победил. Спартак, всякие знают. На такой мажорной ноте чемпионат России официально стартовал, а его новые герои появились не только на пробке, но и на трибунах. Такой красивый баннер, своеобразный месседж от болельщиков. Они ждут от Олеговича как минимум победы в Лиге Чемпионов. Но пока до нее очень далеко, и Спартаку нужно было решать локальные задачи. Да, Спартак действительно прибавил именно в быстроте, традиционно, да, футболе, и на самом деле у них хорошая команда и хорошие исполнители, поэтому команда в этом году на порядок выше, и я думаю, ее высоко продвинутся. Игра Спартака изменилась, а вот поведение некоторых болельщиков нет. Один из них спровоцировал фреймпонга и в ответ увидел неприличный жест. Что случилось на самом деле, нападающий рассказал уже после матча. Это был гол. Я думал, что это был гол, и взял мяч в руки. И услышал, что один из фанатов назвал меня обезьяной. Почему ты называешь меня обезьяной? А он в ответ начал пукать. Конечно, я вскипел, хотя должен был держать себя в руках. Просто поймите, в России пройдет чемпионат мира по футболу, и такого быть не должно. Ведь сюда приедут африканские сборы, футболисты. И что они подумают о вашей стране, если их будут постоянно оскорблять? Ну, сказать, реагировал так, с эмоциями старался. Эта ситуация, как ты обсуждали, нет, эту тему опустили, потому что все люди там работают, все эти эмоции. Просто-напросто он подошел, пока всем заявился и пускай мы займемся далее. Тема удаления после матча была открыта полностью. Теперь решение за КДК. А Спартак в итоге оказался в большинстве, но легче команде от этого не стало. Они как 11 человек, у нас больше получалось, потому что они сами чуть больше открывали, было больше свободной зоны. Второй тайм они отошли назад, стали играть плотнее, ну и за счет этого у нас может
чемпионата. Поборолись за мяч, Панкурс выиграл мяч, сделал хорошую передачу, я пошел на мяч, опередил защитника, и вратаря мне показался, забил гол. Некрасивый гол ваш проигрывает. Нет, я думаю, так немного забивают. Пока буду надеяться, что дальше буду забивать. Флайт, можно сказать, ожидали, потому что у Соколовского ребята есть игроки, которые могут хорошо контактировать. Задача была не делать лишние фолы, но, к сожалению, футбол эмоции бывают на звезды. Матч открытия чемпионата на открытии в большинстве Спартак просто не может проиграть. Команду спас новичок Зелуиш, отметившийся голом в матче. Луиш, что вы можете сказать, он вышел на 15 минут и сделал 19 минут. Ну, я уже говорил, что у него хорошая реализация, когда сегодня из 3-1 только забил. Поэтому дальше будет еще больше придавать, с кем он приходит из 7. Я понимаю, он вообще если он купается, он не смочится. Ну что ж, вот так и получилось в качестве главного тренера Спартака. Очень жаль, конечно, что вместо футбола 2 дня обсуждался Хребон. Ну, одежду, качество места, да, и говорят, естественно, что сегодня Федерация сборной Ганы высказала заявление. Актуально, что чемпионат мира и, естественно, любая проблема России сразу бывает. А если бы судья не увидел случайно? Знаете, как это бывает? Не игра проводит. Если бы Рыбов не реагировал, то не было бы никакого. А когда у нас не реагируют на некоторые моменты, все равно происходит некий резонанс. То есть, когда больше понятно, дело это шоу. Нет, никто не спорит, но что делала команда Сунка, если что это была? Она наказала своих болельщиков, которые убыли. Она наказала. Я у нас здесь помню, как он дал Василу, следует, что там был играл самим повод у нашей страны говорить всем миром, что вот мы боремся с расизмом. Мы наказали человека, который ухо что там делал. А когда мы говорим, что у нас ничего нет проблем, мы просто обманываем людей. У нас, мне кажется, есть проблемы. Станислав, у вас был игрок такой, в этом смысле очень, ну, я не болезненно, я это потом скажу. Самба. Нет, может быть, Как вы эту ситуацию? Ну, я это превратил в шутку, слушайте, меня тоже называют, как у вас, хотя я его делал. Понимаете, да, кстати, у вас тоже молодой человек. Да. Я так говорю, не понимал, о чем я вообще говорю. Нет. Активность всегда делает по стране мира. Вопрос есть борьбы с ним. Вот единственное. Давайте мы сделаем таким образом. Вот идет игра. Ну, наверное, каждый тренер во время игры, я уже чувствую, что пока два человека вообще вот, на стадионе во время футбола ничего не понимает. Это тот главный тренер и это главный тренер. Я называю, кричат, пищат, что угодно творят. Ну и что дальше? А это можно? А какая разница? Можно другого футболиста оскорбить? Мы не абсолютно, лично я, не оправдание Пинкова, потому заслуженно. Он повел себя не по-спортивному. Просто мне кажется, мы же в другом проблема. Проблема есть, что был инцидент с трибуны, да? Мы же его, наверное, выпускаем. Мы сделали не отрицаем, что он сумасшедший, и сам нашел, сказал, показывает неприличный жест. Но он мог мимо пробежать. Вопрос, он получил. Что я, когда кто-то тренера обсуждает, я же ну, давайте жесты реагировать. Здесь поводы там еще что-то. Ну и дальше. Ну да. Давайте не будем. Понятно. Совет оказывается, я давно видел. А это нельзя на человека, который... Нет, я не говорю, что не надо заебал, смотрит. Просто... Нельзя это превращать вообще... Ну вот что там его? Вот да, он все время уже три шаги сказал. Да, я был не прав, да, я, наверное, спулировал, но это Россия, где болел чемпионат мира, и вот здесь... Это политика. Да, вот он же мог сказать, не прав, эмоционально себя повел, но окей, я извиняюсь, все, не надо то, что здесь серьезно внимание обращать на то,
точно ударил Диду Эклада. И парень потом, ну, как бы его ничего там не произошло, потому что убежал. И, в принципе, можно было бы заметить историю, клуб нашел сам этого болельщика, вызвал его имели нет, человек, который был по нам заявился, все его переверяли был, да? Нет, это был переверяли, по-моему. Его назвали, да? Ему говорили, нет, ну там вычислили, я говорю, там или я вычислил, есть целая. Если вычислить в порядке, тогда, чтобы если есть проблема, допустим, не против Бога, он там условно сделает. Давайте вторую сторону тоже найдем этого конфликта и тоже накажем. Ну, в смысле, Спартак накажем. Это было логично? Логично, вот и все. Но не надо из этого делать. Да. Россия виновата, да. А теперь конкретно, мне нравится, что вот как Сверком радовал за это мячу в прошлом сезоне, а у нас приводить наш игра. Ну, это гораздо специалистом, правильно? Ну, можно так, зайти на это. Что это Сверком? Да, какие примеры показывает наш убийца? Может, поэтому кто-то как я позвал? Как знать? Все отлично, у вас отличная история. Я борюсь за это. Да. Я поэтому говорю, что начинать дискуссию на эту тему совершенно бессмысленно, но поскольку это эпизод как горячий обсуждаем, ну вот сами видите, что из этого искать. Давайте все-таки немножко футбола. Еще раз повторяю, мы не будем теперь в нашей программе каждую игру со всех сторон абсолютно. Тут есть центральный матч подробно. Здесь один такой штришок, следующий Краснодар Спартак, естественно, там мы все детали более подробно разберем. Тем не менее, в команде как Спартак всегда интересно, общее впечатление от Зелуиша, наверняка знает, кто это такой, и наверняка тоже в каком-то блокноте у вас что вы можете о нем сказать, насколько ощущение два удара, два эпизода, три Я потом посмотрел своими холодными какие-то когда-то что-то приметил, что не ездил посмотреть тоже для нас. Ну, мог работать по каким-то другим причинам. Во всяком случае, есть понятно, что школа в нашем понимании по той причине отсутствует, вот как, знаете, парень играет интуитивно, головой, прыгает высоко, не нападающий. Ну, просто смотря матч отметил, что потому что Константин узнал из своих источников, мы все сильно очень кивали на тренировку, а что смотреть конкуренцию, я так думаю, что у Зелуича есть все шансы в Краснодаре выйти, но если не на полную игру, то что не готов. Может быть, если прислали такой подтекст, то мы все сам Краснодара. Понятно, что игру начнет, но факт, что он... Нет, мы увидели, что Спартак не отвел очень агрессивный нападающий, который за короткий срок имел 3 шанса. Шансы явно забил. И из менее реальной мяч ворота Шипова. Мы делаем так. Вот мы любим все время вот это его я его смотрел много раз. И опять же, есть игра дома сухой, при полном стадионе, есть игра, когда ты против 10 играешь, когда тебе ничего не бывает, когда ты играешь не сухой дома, а на выезде между Динамо или ЦСКА в Москве, где совершенно у тебя другие функции, и там только ты не думаешь, как бы, ну, я его смотрел, это последний раз, когда он вышел. Ничего не надо, ни о чем думать, как бы, ничего не дали туда-сюда, где его поставить. Нет, ну вот тоже не все время опережаем события и почему-то сразу перечеркиваем Мавсисяна, который каждый год нам показывает, уже набил много голов, да? Опять же, гарантированно, что первые эмоции сейчас у него схлынут, ну, потому что каждый год это прохожу, и говорит, да, кстати, еще лучше на всякий случай. И вот посмотрите месяц-полтора, и в любом случае у тебя на кураже, матч,
Николаевич Андреевич, наверное, долго было реализовать, но тогда это было больше похоже на эйфорию, да. Вышел при счете 1-2, тут же, получается, сделал 3-2 в первом же матче, поэтому, наверное, пока действительно очень осторожно. Коротко, шеф отдела футбола и комментатор федерального уровня, который там же матч наводит. Это новый Спартак? Спартак новый, а игра старая. Так сказать, нет, новый результат старый. Проблемы старые. И очень хороший был Спартак. Очень. Когда они еще сыграются, они еще заберут форму. Мне кажется, матчи Спартака, они все будут так называемые верховые. Я не знаю, как Олег будет, например, играть против Зенита, если вы понимаете, что против там, условно, Динамо, да, или по-другому, как Арсенал. Да, то есть они от себя. Но игра у них очень авантюрная в плане полузащитника, который не успевает все покрыть, потому что Денис каким бы работоспособным не был, но ему тяжело развиваться. И мне нравится все-таки Уфа, правильно? Это Уфа, который и не обижая крайних защитников Спартака и команды, все-таки при этой игре Спартаку нужны уровня Мария Пенал, который технично ливит. Ну и, ну, вот, да, и нет, я говорю, вот такого уровня, потому что когда ты много играешь с мячом, подстраиваются у тебя игроки, ты все время должен создавать численное преимущество, отдавать правильно в дальнюю ногу, потому что вот этот контроль Спартака, эти треугольники, которые строят, это было видно, но ты же не можешь отдавать во фланг и потом зажимать и при этом терять. Мне кажется, вот в этом есть для... Когда мы говорим новый Спартак и старый, сейчас мы фактически сравниваем главного тренера прошлого и нынешнего. Но так или иначе у тренера должны быть футболисты. На мой взгляд, если этот Спартак хочет решать ту задачу, которая мешает болельщике стать чемпионом, да, или хотя бы выходить в Лигу чемпионов, усиление необходимо, как мне кажется, потому что какой бы тренер ни был, у него все равно есть материал. И в какой-то момент, когда запретил набор кирпичей, ты замок не построишь. Если вот мое мнение, да, не тренера, но журналиста, со стороны, мне кажется, что Спартаку понадобился бы центральный защитник, понадобился бы опорный полузащитник, более ярко выраженный разрушитель, что ли, по сравнению с Глушаковым. Крайний защитник, да, но вернее всего, наверное, вот эти две разницы. Другое дело, да, если нет, нужен Гарай, Витя и Хам. И еще раз не помешал. И еще Даня Алвеслав. Она вот меня странно, я всегда тоски и воде, поэтому Спартак. меня известно. Российский очень нравится. ЦСКА, да, я не вряд ли буду Спартака в ближайшее время, поэтому выбирать ну, Семенов, замечательный защитник. Семен Сергеевич Пакетти. Сергеевич Пакетти и тоски. Не знаю, меня Тоски вообще не впечатляет. Когда он переходил в Спартак, когда я слышал про то, что это, как там говорилось, лучший защитник Европы и так далее, я не ожидал... У нас комментатор Василий Александров, я таким назначен. Я видел оценку в последнем сезоне, Алекси Кикер, это супер авторитетное немецкое издание. Это, и понятно, это не истина последней инстанции, но тем не менее, я там оценка придержался 5. Но что заключается в том, что в Германии же выше, да, выше балл не единица, а ниже, если я не ошибаюсь, 6. И Тоски был низко где-то там. Почему Спартак лет, потому что третий тренер, да, Гаркин, Якин, Олейчик и... Ну что, отлично. Ну, первая игра, еще раз повторяю, в любом случае, словацкие игры есть, которые, как Дмитрий Анатольевич сам говорил, что небольшой зритель меняет оборону и нюансы и проблемы, которые есть за счет дополняя друг другу, какие-то вещи не идет. Ну, у Спартака прекрасная возможность что-то показать еще более интересное новое в следующем туре. На самом деле, команда чемпионата, поэтому, естественно, в следующем туре мы сам подобным образом будем разбирать игру этих двух команд. А сейчас коротко происходило любопытного матча ЦСКА Рубин. За полчаса до начала матча ЦСКА Рубин публики на трибунах собралось крайне мало. Неужели всему виной потеря интереса журналистов? Нет, многих актер военного оркестра, занимавший настроение болельщиков перед стадионом, ну и длинные очереди в кассах не способствовали быстрому заполнению арены Химки. Состав Рубина не сильно изменился по сравнению с концовкой прошлого чемпионата, что уже говорит о суперстабильности ЦСКА в этом плане.
Тем не менее, победа последней встречи этих команд, так как Казанцы уступили на 3, именно перед этим матчем на редкость представил высокий что они, наверное, будут изучить не ожидал, но сказали, что они будут играть. Это для нас не выступает. Какая была изначально установка, но как сказать, что вам говорил, мяч большую часть времени находился на половине поля гостей, где они устроили такую контролечку, болельщики только успевали считать количество ворот Сергея Рыжего. Бежать вперед, несмотря на счет, одним из героев матча и был кипер Рубина. Ну а вторым гостей, по крайней мере, в первом тайме. Сначала повезло Тошичу, а затем попал два раза подряд в ноту сверху. Подобных ударов в исполнении шведа не видели давно. Оба удара получились очень похожими, и действительно оба удара завершились попаданием в штанги, вот, что практически было забавно, так сказать. И пусть вторую часть тайма ЦСКА лишь немного снизил ворот, осталось продолжить. Но Тошич дважды мог открывать счет, но из игры, из стандарта, первым тайме сделать этого не смог. Практически мы сегодня показали ту игру, которую мы обычно тренируем на тренировках. Единственное, стало лишь, поскольку они играют три защитника, соответственно, нам следовало чаще атаковать по краям, по флангам. Но единственное, что момент ворот Сергея Рыжего стало немного меньше. Рубин стал изредка выиграться на чужой половину поля. Правда, результаты это не приносило. Геройствовала защита казанцев, ну и, конечно, Сергей Рыжиков, справлявшийся как с дальними, так и с выходами. А иногда ЦСКА позволял себе маленькую неточность. Мы очень много атаковали и практически мы не столкнулись с какими-то серьезными проблемами, потому что все-таки оборона нашей команды на поле нашего соперника, мы старались душить все атаки на их поле поля, поэтому практически сегодня не было большого труда. Нет, у нас задача не вот, по игре уже получится, да, бывает, конечно, команда немного развлекается, берет паузу, но такой самый играет ничего. Левицкий после матча признался, что если бы не вновь принятый лимит, то Миланов вышел бы не вместо метод Забоева. К лучшему. Изящный пас Миланова пятки и молниеносный исполнение Муси плюс Леонидзе победу в самой концовке. На минуте. Гол, ну да, просто на мелочи и там уже, наверное, такое настроение было паническое, что все пустую. Такая развязка обескуражена. Они так и не создали у ворот хозяев до момента 1-0 победы ЦСКА. Ну, здесь я бы хотел сказать, чтобы не смотреть голусы, в контексте того, который я сказал, чуть честно, в первую очередь. Обращаюсь очень часто, мы слышим и видим в нашей программе тоже иногда даже провоцируем экспертов, и представители будущих участников, когда он захочет нарисовать. Здесь я думаю, что можно вот как разрисовать, кто куда глубина ошибся, как он бежал, терпение постраховал, там гол там выигрался и так далее. Хотелось, смотря футбол, отметить в первую очередь совершенно некорректную игру, атакующую игру. Как один выиграл борьбу на как второй, пятый выиграл шикарный пас, и как на самом деле гениально сыграл Мусаров в этом эпизоде. Насколько здорово вот ногой мяч дважды из-под себя, что самое главное, что футболист скидывается. Ну, понятно, но здесь, во-первых, начинаете с ошибки, но, как мы знаем, футбол не бывает. Не разбирать ошибки Рубина, скажем, как ЦСКА сыграл в атаке. Нет, в этой игре очень много было моментов, и было понятно, что сложно выиграли, а опять же футбол такая коварная штука, как сегодня Анжей проиграл, сейчас дома, также здесь могло случиться. Ну, здесь проиграть они, наверное, не смогли, могло спокойно. Вас не удивила такая мощная игра ЦСКА на фоне очень приличной команды Рубин, которая играет в Лиге Европы? Ну, если брать Рубин, они его чемпионат начали, как бы, не 4 и не были играть, хотя моя команда придется квалификацию играть, а то, что
по себе хорошие играющие, а еще и результативные. Вот самое главное, да? Понятно, что такое заменить сложно, и как я уже говорил, я комфортно себя чувствую здесь, и раньше как бы только открывался, здравствуйте, теперь уже комбинационные игры меня участвуют. Страны, который появился и в том году, и нам определенные проблемы не создал, и убежден, что вот это время, что мы наборах провел, и следующие дни, думаю, что будут преобладать. Еще один вопрос, потому что Алексей видимо, будет миллионер, потому что у ЦСКА является плохая ситуация, потому что 5 футболистов и буквально нет замены. Благодаря тому, что очень Ну, почему нет замены? Есть молодые говорили, перегрел, молодые совсем, а если это как в этой ситуации тренерскому штабу, Да никак, ребята, что на этот вопрос нет ответа. Ну все, здесь правильно. Нет у нас для того, чтобы заполнить 5 мест в составе команд, борющихся за чемпионство. И футболистов нет, много. Ну, давайте чуть-чуть пошире надо. Пошире надо. Единственный вариант, если вы ставите метод Загоева, выставляете, ну, не знаю, как метод Загоева выставляете справа, а Вороне, когда условно на Бабкина справа, что и зажигаться, ну, как бы будет существовать всегда между интересами сборной, развитием футбола в целом, и маленьким уровнем. Кстати, не играл никогда. Причем реально в последнем туре. Кстати, он рассказал, внутри мужика такие подходят, и вот реально такие счастливые, довольные, спасибо за Лигу чемпионов. Они такие счастливые, а я не могу понять, может они меня с кем-то перепутали, и думаю, ладно, счастье им оставлю, сам побуду тренером чемпионов, да, как бы, я не могу понять, о чем вообще речь. Потом я учил, хорошо, понятно, доставил удовольствие. Самое второе думаю, перепутали, тренером чемпионов вышло снять. Оказывается, потом они подтверждают, мы не поняли, потому что это не болельщики ЦСКА. Мы же чемпионами стали, теперь у нас Краснодар, дали нам. Смотрите, еще один вопрос. Один вопрос, еще коллега по каждой команде подробнее по ситуации, не все сразу. Тем не менее, что значит, по горячим следам, да, тема обсуждаемая, возможное совмещение службы послов. Вопрос касательно чемпионата России. Насколько это плохо или хорошо для борьбы в чемпионате России? Совмещение, мы сейчас не будем говорить о том, хорошо или плохо для сборной, для ЦСКА конкретно и для борьбы. Для ЦСКА это плохо. А как может быть иначе, если у тренера появляется еще одна головная боль? Ну просто по-другому быть не может. Я не знаю, сейчас в мире где-то существует совмещение. Есть тренер, который совмещает паски. Но на скидку я точно не назову. Но да, это было достаточно давно, уже неправильно. Ну, то есть, конечно, это нехорошо. С другой стороны, я просто себе представляю, что если Леонида Викторовича приглашают, то ему сейчас управитель ЦСКА, где все хорошо замечательно, видимо, есть команды, есть условия, в которых можно работать. И все это оставлять, конечно, наверное, на совмещение. То есть я пока плохо себе представляю, как совмещение. Есть большая проблема, я не вижу вот этих широкоплановых в плане совмещения, потому что там через 3 дня, да. Вот есть тренерский штаб ЦСКА, по большому счету, сейчас тренерский штаб будет. об этом есть самое главное забота, потому что оставляя без бонуса, без трансфера, надо, ну что, представить, что на зиму пора
ситуации можно обсуждать вопрос совмещения. Но есть вопрос просто личного желания, искусства работать в генеральной сборной. Потому что есть у него хорошая работа в ЦСКА, есть регулярная часть игроков, тут есть имя как клубного тренера, в том числе и в Европе. Возможно, сборная это просто чемпионат. Мне кажется, что здесь я с вами не соглашусь, я думаю, что здесь нет выбора. Тренировать сборную войти в историю как тренер, который играл на нашем чемпионате со своей сборной. На всю жизнь. Вопрос такой, говорим, когда возьмемся за ЦСКА в большом матче тура. Поскольку Станислав Черчесов также входит в список, который называется в качестве возможных кандидатов, я не буду вас спрашивать, интересно вам это или нет, в силу абсурдности данного вопроса. Я спрошу по-другому. Если вас назначили главным тренером сборной, какие требуются назначения? Ну, что-то вроде программы, не знаю. Не знаю. Интересно. Ну, серьезно, поэтому вас назначили, да? Это же не Я, он, вы, есть нюансы, которые сейчас даже не надо про меня говорить. Во-первых, надо знать, что делать. Взяться за дело и иметь четкое представление, что есть. И вот вы сейчас говорите, чемпионат мира. Вот на данном моем понимании, что чемпионат мира в моем понимании неправда, потому что база для чемпионата мира это выход на чемпионат Европы. И надо концентрация на вот эти 4 игры максимально сделать, чтобы еще раз повторяю, победить на чемпионат Европы. Потому что столько времени не быть задействованным в соревновательном периоде, это, думаю, что может оказать катастрофическую роль. То есть главная задача, кто твоя сборная, во что бы ни стало, решить вот эти ближайшие задачи, выиграть у Швеции. Есть правильная задача, это может быть реально. Нужно делать, да, если не выиграть его там только товарищеский матч, Но мы выиграли в группе, это такой момент реально не самый легкий, так можно спросить ответ. Это бесспорная работа. Нет, я просто хотел это услышать, потому что это очень важно. Мы же не начали так. Ну, надо как следует. Надо решить проблему детского юношеского футбола. Я вырос, учился, заканчивал университет, но есть профессии, которые называются футбольный тренер. Конкретная задача, сказать, надо решить задачу обыграть Швецию. Все, а потом уже разбирать детский юношеский футбол. На следующий. Ну да, после этого что я хотел. Ну, примерно так. Не примерно, а точно. Скажите, вот, на ваш взгляд, сборная может играть принципиально лучше? Ведь так или иначе исполнители одни и те же. Это не клуб, где можно купить там ВКНА и так далее. Можно я не после отвечать, потому что, По-другому, да, нет, но видели максимум его, а нет. Все, хорошо. Давайте посмотрим фрагменты матчей еще двух, которые состоялись в этом туре в Астане и Сан. Несмотря на позднее начало матча с Тереком, посмотреть на стартовый матч прошел в чемпионате собралось около 11 тысяч человек. В межсезонье болельщики ростовчан с некоторой тревогой следили за тем, останется ли команде Курбан впервые. Главный тренер остался, и, пожалуй, что именно с ним связаны главные надежды на сезон. Матч с Тереком в роли основного голкипера Жанай. В центре обороны Харис Баштушев играл хорошо, как он и российскому болельщику СССР Навас, перешедший на сторону из Лубника. Судя по товарищеской матче в сезоне в игре с Тереком, в нынешнем сезоне Ростов будет играть 4 защитника вместе с 7 центральными, которые он предпочитал впервые в прошлом сезоне. В первых турах команды только вкатываются в сезон, отсюда и небольшое количество опасных моментов в первом тайме. Игра проходила в хорошем темпе, но при этом действие футболистов было довольно-таки многократно. Чуть опаснее смотрелся Оскол, который в итоге и забил. Тимофей Калачев выполнил подачу славы. Меня, грамотно положив корпус влево, неотвратимо пробил точно угол ворота отсюда.
игра команды второй 45 минут и неожиданно приобрела куда более интересный говорящий характер. В первую очередь это связано с тем, что активнее стали действовать футболисты Терека, что сразу же привело к опасным моментам ворот хозяев. А ворота Ростова действовала надежно, и по сути дала всего один раз. Футболисты Терека приходили сначала на после ударения Содора появился момент, и по хоккейному сыграли комбинацию ворот Шанами. Лига дивидендов им уже наверняка спасти свою команду в такой ситуации в ударе было единого шанса. Ростов так и мог выиграть победу. На 78-й минуте Калганов вышел 1-1 с Грацулом, но тот успел схватить его на стрел и выбить мяч из плохого полузащитника. На последних минутах Ростов для провокации устроил технографовые штурмы. Впрочем, до настоящего игрового момента дело не дошло. 1-1 боевая ничья поставила на результат, который можно назвать справедливым. Ну и еще один жанровый элемент в программе, безусловно, сегодня сохраняем. Мне кажется, очень хороший такой элемент. Взгляд на матч глазами тренера, который вся команда в этом матче участвовала. Такой матч, которому уже не требуются какие-то разговоры. И сегодня вот в этом жанре выступит новый главный тренер Мордовии Саранска Андрей Гордеев. Смотрим и послушаем его взгляд на то, что получилось и не получилось у команды в матче с Локомотивом. Андрей Иванович Гордеев, главный тренер команды Мордовия из Саранска. Андрей Иванович, если пройдемся, скажите, пожалуйста, как вы учили первый тайм? Неиспользованные моменты. И что происходит? Ну, такое часто бывает, если команда выплескивается в первом тайме, не удается забить. И, в общем, знаете, оплошность или какая-то несуразица, которая произошла с пропущенным мячом, конечно, убивает команду. Вот я сказал об этом ребятам, потому что ребята очень неплохо сыграли первый тайм, и когда ты выплескиваешься, когда не находишь этому выход, то бывает очень, в общем-то, плюс еще вот такая какая-то, не знаю, нелепица, которая произошла с пропущенным мячом. Поэтому некоторое время приходилось пришлось вот так вот от этого отходить, что мы потом перестроились немножко, как бы снова заиграли, к сожалению. Каждый клуб, который приезжает в Саранск, перед матчем говорит о том, что на таком поле играть невозможно. У нас в стране довольно много искусственных полей, в Саранске мы говорили об этом сегодня с игроками Локомотива, с тренерским штабом Локомотива. Сегодня было несколько моментов у вас, теоретически удобно, когда явно был тот отскок, который нужен был для этого Мишану сыграть. В вашем мнении, действительно играть на таком поле невозможно? Вы знаете, когда беседуешь с футболистами после игры, ты понимаешь, насколько тяжело это дается, насколько энергозатратно, сколько много лишних проблем, сколько работы медицинскому штабу после вот таких вот игр. То есть, конечно, трудности в связи с тем, что мы играем на таком поле, они колоссальные. Вот. Возможно или невозможно играть, но сегодня показала игра, что, наверное, можно приспособиться ко всему, да, но если брать глубже, то, конечно, хотелось бы, чтобы были такие перед началом сезона, там была рассыпана хорошая, поменяли ее, вот, но результат, по-моему, не очень сильно отличается от того, что было. Вот. Знаем эту проблему, уже поднимали эту проблему на самом очень высоком уровне, разговаривали, ну, пока вот, я думаю, что в ближайший, наверное, сезон вряд ли что-то мы будем иметь, то есть стадион, там уже будет прекрасная натуральная поле. Ну, известна позиция топ-клуба по поводу 6+5, извините, легионер, позиция молодой, ну, ваш лично. Вот это что вам помогает, это вам это мешает, вы об этом задумались. Мы с этим справимся. Обманаться она не дает, скажем так, если да, то меньше степени сегодня было 3 линии на поле, вратаря и 2 центральных полузащитника. Я думаю, что у нас это, да, наверное, в будущем, быть может, когда мы тоже выйдем на какой-то, да, такой определенный другой иной уровень, возможно, это как-то на нас будет отражаться. Но сейчас мы справимся с этим. То, что прошлый сезон команда заканчивает на 8 месте, и это просто как невероятная планка. Они будут судить, как вы считаете, или, ну, действительно, это как-то, что и будут судить, и судят, и это
команды, ребята, тренерский штаб предыдущий. Здесь надо поблагодарить за такую прекрасную работу, которую они выполнили. И это, наверное, такой вот некий вызов нам всем, я имею в виду клубу, нынешнему руководству, что на что мы смотрим, если ничего страшного в премьер-лиге нет, потому что до этого, да, и совсем удачно, может быть, в премьер-лиге выступал молодой, но оказывается, что возможно, нет ничего невозможного, все можно сделать дело. Но только надо себе вместе как бы двигаться, как, не знаю, не мечте, а вот это вот как работе, которую нужно выполнить. Поэтому я думаю, что здесь все в наших руках, а это главное. Денис Казанцев, спасибо большое за прекрасное интервью. Андрей Гордеев за то, что после проигранного матча остался и так подробно нам все рассказал. Собственно, осталось посмотреть пятерку голов, которые мы так не слили, то что не очень в целом результативно не все матчи сыграны. Как всегда, тур завершен завтра. Обзор, сейчас вы видите голы, потом в группе нашего ВКонтакте проголосуйте в течение завтрашнего дня и следующей уже ночи. И коллеги в вечернем обзоре тура зовут именно лучшего автора лучшего мяча. Ну, это дальше по неделю мы берем на лучшего месяца и так далее. Давайте смотреть претендентов из тех матчей, которые уже состоялись. Сейчас мяч проходит, Рубина взлетает на линии, становится свободен, Ну что ж, вот такие голы голосуйте в группе нашего ВКонтакте. Об этом другие опросы и убеждаемся в том, что как бы то ни было, «Зенит» явный лидер по количеству голосов. Большинство зрителей однозначно считают, что сами видите, с каким отрывом «Зенит» опережает ЦСКА и красиво проигрывает все остальные, даже, получается, примерно и вместе взятые. Но, честно, это не очень радует, да, то есть по ощущениям болельщиков у «Зенита» есть только один серьезный конкурент, при том, что «Зенит» явно не хватит. Но если мы посмотрим по последним годам после Рубина, лишь две команды чемпионата России выиграли. И почти всегда ниже было. Да. То есть у нас что много команд, моментами очень сильно, там амбициозный проект, но ЦСКА и «Зенит», они все время разыгрывают первые. Это наша реальность. Да, наша реальность. Мы начали с ССЖ, нет, ну и с точки зрения
начался, только будет набирать постепенно набавку, будем мы его тоже потихонечку вкладываться, набирать обороты. Спасибо большое Константину Евгеньевичу за участие в программе, Станиславу Черчесову. Ну, побыстрее интересную работу, действительно. Вернулся к тренерской деятельности Дмитрию Симонову. Дмитрию Симонову тоже есть что пожелать, потому что, скажем, всяческие перемены все время происходят. Оставляется одним из наших ведущих спортивных футбольных изданий. И почаще присылать ваших представителей на программу. Спасибо всем, что редактор Александру Аксенову и режиссеру программы Кириллу Каланесу. Всем спасибо за работу. Андрей Турбин у нас всем, ребят, уже время ночь, все, 2 часа. Всем спасибо. Так вот мы потихонечку сезон начинаем. Смотрите эфиры различные на канале Наш Футбол, а 90 минут прощается на неделю, и в следующее воскресенье чуть-чуть, к счастью, по 10 часов вечера начинается наша программа с главным акцентом, конечно же, на матч Краснодар-Спартак. Все готово к матчу «Зенит-Динамо». Сейчас появится арбитр. Интересно, в какой форме он будет, в принципе. Синий голубой это «Зенит», а синий «Динамо» Москва. Итак, «Динамо» в белой форме, а «Зенит» в лазурной форме. Он несколько изменяется в зависимости от моды. Не только фасон этих футбола, но и цвета. Я сегодня играю в шоу из Дмитрия. Дениса Судик прибывает в сборной поле. Смена тренера пошла и в основном составе. Ну а Юрий Зубов ушел в московскую «Динамо» и сегодня дебютирует в матче чемпионата. В календарном матче Суперкубка он уже играл. Но сегодня игра чемпионата страны. И Юсупов будет играть против «Динамо», против своего бывшего клуба.
России все по полузащите. Ну и защитники превышения. Фамилия, конечно, сегодня был капитан. Вот в этом составе он больше всех играет за «Зенит». Как видоизменяется команда, да? Пожелаем успеха и арбитрам.